Сюрреди Кёл Мастери. Итак, в 1990 году Чечено-Ингушская автономная Советская Социалистическая Республика, пользуясь всеми законами и правами международного права, в соответствии с распоряжением и указами президента и Верховного Совета СССР, вышла из состава РСФСР и приобрела статус союзной республики. В том же году по указу президента СССР республика была объявлена суверенной. Ингуши изъявили желание остаться в составе России, чему чеченцы не препятствовали. Общенациональный съезд чеченского народа, который прошел в Грозном с 23 по 25 ноября 1990 года, исполнил многовековую мечту чеченцев и воссоздание своего суверенного государства. После развала СССР в Чеченской республике прошли выборы президента и парламента. 1 ноября 1991 года первый президент Джохар Дудаев после инаугурации первым указом объявил: руководствуясь Декларацией о государственном суверенитете республики и волеизъявления граждан Чеченской республики, выраженным прямыми и всеобщими выборами, объявить о государственном суверенитете Чеченской республики с 1 ноября 1991 года. Российская Федерация через свои спецслужбы, используя подкуп, шантаж и диверсии, всеми способами противодействовала наполнению суверенитета в Чеченской Республике содержанием. Несколько раз пыталась провести переворот с помощью вооруженных формирований, но так и не добившись результатов, начала открытую агрессию. В ноябре 1994 года Россия без объявления войны подло напала на Чеченскую республику Ичкерия и начала бомбить мирные города и села. Люди разных мирных профессий, учителя, пекари, электрики, трактористы, поэты, художники удивили весь мир своим мужеством и храбростью, встав на защиту своей независимости со стрелковым оружием, пополняя свой арсенал, захватывая его в боях у противника. После двухлетней кровопролитнейшей войны против ядерной державы, внезапно напавшей на ее всей мощью своего бесчисленного оружия, героически сражавшиеся чеченские женщины, мужчины заставили агрессивного монстра сесть за стол переговоров и подписать мирный договор. Ввиду колоссальной разницы в вооружении и техническом оснащении, чеченское сопротивление в большинстве случаев не могло противостоять регулярной армии в открытом бою. Сила партизан была в более высокой моральной мотивации по сравнению с оккупантами. Поддержка народа, по сути, партизаны – это и есть народ, и исключительная готовность на самопожертвование, что начисто отсутствует у оккупанта, ведет к долгой, изматывающей борьбе, в которой агрессор в конечном итоге терпит поражение. Но Россия никогда не исполняет ни договоров, которые подписывает, ни обещаний, которые дает. В 1999 году это чудовище опять напало на молодую республику и вновь всей мощью своего вооружения и разнообразием войск после кровопролитнейших боев и жесточайших расправ над мирным населением захватчику ценой больших усилий удалось оккупировать территорию Чеченской республики Ичкерия и создать для чеченцев атмосферу ГУЛАГа, главного управления исправительно-трудовых лагерей, которым было специальное отделение ОГПУ и НКВД, осуществлявшие жестокий контроль над лагерями и использованием труда заключенных под контролем силовых структур. Ибрагим. Для этого было убито треть численности чеченцев, 42 тысячи из которых дети до 12 лет. Пятая часть чеченцев пропущена через садистские пытки в русских концлагерях. 18 тысяч, по официальным данным России, пропали без вести, а по сути зверски замучены в застенках и захоронены в многочисленных тайных захоронениях, а также взорваны для уничтожения следов преступления. 27 тысяч осуждены по сфабрикованным статьям терроризм после продолжительных садистских пыток. В республике до сих пор продолжаются бессудные казни и тотальный террор. Называя коллаборантов и представителей кадыровцами, российская пропагандистская машина пытается создать мнение общественности по какой-то самостоятельной самостоятельности режима на чеченской территории,
а не исполнительности и отчетности перед руководством России, незаконных там чиновников, поощряемых за жесткость и беспощадность террора над соотечественниками. Эти палачи чеченского народа находятся на официальной службе силовых и чиновничьих структур России и получают за свою античеченскую деятельность заработную плату, премии и награды. Любое сопротивление этой банде садистов заканчивается столкновением с российскими войсками. Для противостояния у чеченцев нет условий, ни средств, ни сил. Об оружии не может быть и речи. После 20-летнего режима зачисток и террора за свободолюбие население запугано до предела. Война в Украине показывает, что, несмотря на героическое сопротивление украинского народа, без помощи прогрессивных стран ВСУ могут потерпеть поражение. Становится очевидным, что даже 40-миллионная Украина со всеми ее территориями без помощи мирового сообщества не справится с русским монстром. Чеченцы во все времена славились духом свободы и стремлением к независимости. И этот имидж сохранялся вплоть до окончания Первой русско-чеченской войны. После своего позорного поражения в войне с народом Россия изменила в корне и стратегию, и тактику борьбы против Чеченской Республики. Была грамотно оформлена и запущена религиозная машина, подавление свободомыслия в народе. И это был и гениальный ход чекистской верхушки Кремля. Им не составило труда найти в обществе людей, продажных, способных на любое предательство народа ради денег и позиций в управленческой иерархии. Они стали теми традиционными стрелочниками, которые свернули национально-освободительную борьбу чеченцев на религиозные рельсы по заданию Кремля. Про этих ярых строителей исламского государства Удугова, Халимова, Яндербиева и других говорил Аслан Масхадов. Из-за вашей алчности я не могу собрать $1500 на проведение военной операции. Обвиняя их в разграблении средств, собираемых для обеспечения сопротивления, требовал их возвращения в ЧРИ, называя их «котмаш» и обещая наказать их за содеянное. Они своим ханжеством ввели в заблуждение чеченский народ. Они помогали Кремлю навесить на чеченский народ ярлык международного террориста. Кремль, как центр международного терроризма в лице политических исламистов, приобрел побратима. Исламисты под чутким руководством Лубянки беспрекословно следуют интересам Кремля. В стремлении скрыть от международной общественности действительные причины сегодняшнего терроризма и отвести от себя вину в его возникновении, интересы, используя ярлыки, подменяют интересанты, используя ярлыки, подменяют истинное понятие ложными. Более того, они хотят представить себя этакими защитниками ислама, а ценности демократии угрожающими религиозной идеологии. Всякая религиозная догма по сути своей антидемократична. И как показывает история, когда клерикалы приходили к политической власти, средневековая Европа, сегодняшний Иран, Афганистан, то это оборачивалось мракобесием. Поэтому в цивилизованных странах уже давно религия отделена от государства. Лейла. Если русский, подложивший фугас на пути следования немецкого эшелона, является героем-партизаном, то чеченцы, разгромившие русскую военную колонну, называются маджахедами, бандитами, одним словом, террористами. Следует заметить, что после 11 сентября чеченцам, которых средства массовой информации обычно называли боевиками, навешивается дополнительный ярлык. Отныне, по кремлевской версии, они объявляются международными террористами, дабы найти сочувствие и понимание со стороны пострадавшей Америки. Самое интересное, в действительности это и произошло.
Буш-младший, успевший наплодить достаточно политических ошибок, попадается на крючок чекиста Путина, что дает последнему возможность без оглядки на Запад и безбоязненно продолжать практику, в кавычках, замачивания в сортире чеченцев на государственном уровне. Бандитский жаргон российского президента вполне соответствует действию русской армии в Чечне. Кремль стоит у истоков легенды о нашествии ислама и всячески ее поддерживает, потому что немалую часть сохранившейся империи населяют народы, исповедующие ислам. Еще в XVI веке, когда Россия начала экспансию на Кавказ, не горцы спустились к ним с гор, как они любят говорить, а русские пришли к ним. И пришли не с миром, а с огнем и мечом. После варварских нападений на скот, сжигания посевов, вырубки лесов, захвата территорий, заселения их пришлыми людьми и убийства мирных соотечественников, чеченцам пришлось перековать орала на мечи. Тогда русские узнали, что чеченцы могут встречать не только хлебом и солью. Русские регулярные войска никогда не оставляли попытки покорить чеченцев, о чем свидетельствуют многочисленные документы. К примеру, вот красноречивое послание царского генерала Ермолова Александру I в 1819 году во время военных действий на Кавказе. Цитата. «Я сделал марш в горы, пользуясь общим ужасом и бегством, истребил несколько селений. Весь хлеб на полях и ни одного не встретил на пути человека. До такой степени рассеялся неприятель. Разорение нужно было как памятник наказания гордого и никому доселе не покорившегося народа. Нужно в назидание прочим народам, на коих одни примеры ужаса удобно наложить обуздание». Нет надобности комментировать подобное в кавычках геройство русских войск. Проходят столетия, мир меняется и совершенствуется. Только русский мир не меняется. Как были варварами, жгучими чужие пашни и жилища, вырубающими чужие леса, грабящими чужое имущество, убивающими детей, женщин и даже животных 200 лет назад описаны классиками русской же литературы. Такими и остались. За две войны на рубеже 20 и 21 веков на чеченских землях появился всрад от русского мира, и те, кто остался жив после соприкосновения с этой вонью, могут подтвердить, что эти чудища имеют ничем не обусловленную ненависть и первобытную жестокость. Бесчеловечность, проявленную по отношению к беззащитным пленным и мирным жителям во время так называемых зачисток, а по сути грабежей и убийств российской военщиной в Чечне, трудно описать. Да и в настоящее время к людям вламываются в любое время и похищают людей, которые иногда исчезают в отделах силовых структур навсегда. В основном трупы не отдают, а если быть точнее, продают. По сути, настоящее логово террористов международного масштаба находится за стенами Кремля. Чеченские поселения сравнивали с землей тяжелой артиллерией и авиацией по приказу Ельцина и Путина, который взорвал российские дома с мирно спящими гражданами своей страны и объявил себя борцом с международным терроризмом, к тому же, в кавычках, гуманистом. Тут же появилось вопиющее по вероломству предложение государственного прокурора России о наказании родственников чеченских воинов, отстаивавших независимость своей страны. Эдакий своего рода русский вариант сицилийской вендетты или государственный терроризм с русским, в кавычках, лицом, а попросту русизм. Стоик. Независимость, которую объявил чеченский народ благодаря демократическим преобразованиям в России, обернулась для него тотальным террором со стороны русских. Свидетельством этому были руины Грозного, напоминавшие Сталинград, и пепелища Бамута, Самашек, и не только они, но и другие населенные пункты, стертые с лица земли. Сотни тысяч погибших, беспрерывные карательные акции, названные зачистками, после которых бесследно исчезают невинные люди.
десятки тысяч осужденных на длительные сроки по сфабрикованным статьям. Пятая часть народа для устрашения пропущена через садистские пытки в русских концлагерях, издевательства военных, подобных полковнику Буданову. Вот та цена, которую заплатил маленький чеченский народ за желание стать свободным, пользуясь всеми законами международного права и исполняя указы той самой страны, которая оккупировала ее еще 160 лет назад. Как бы она ни меняла свое название, она остается империей зла. В свое время мировое сообщество позволило этому монстру безнаказанно убивать чеченцев, оккупировать их территории, уничтожить там демократию, выжившее население держать в режиме концлагеря. Детей, особенно сирот, отправлять в суворовские и прочие училища, построить в этой маленькой стране 1500 мечетей и 7 дней в неделю круглосуточно заполнять их информационное пространство пропагандой русизма и политическими проповедями радикального ислама. Чеченское население настолько запутано и лишено всех прав и свобод, что обязаны посещать по указке митинги, ходить в мечети, слушать проповеди и прочее. Многие настолько оболванены этими проповедями, сочиненными в кабинетах Лубянки, что не имеют способности возразить, а другие не возражают, чтобы не расстаться со своей жизнью. Кремль давно ведет работу по созданию чеченцам имиджа радикальных исламистов. Литература, тоннами поступавшая в конце 90-х в республику, переживавшую экономическое, информационное, моральное давление со стороны России и распространявшаяся среди жителей исламская литература, изданная в Москве, казалось бы, борющаяся с радикальным исламом, внедряла в массы религиозность через внезапно появившихся религиозных эмиссаров, проповедников из мусульманского мира, в совершенстве владевших русским языком. Многоходовочки со взрывами домов чекистами с последующим обвинением в этом чеченцев, чтобы развязать новую тотальную войну против них. Затем новая волна усиленной пропаганды и проповедей с целью превращения чеченцев в безмозглое стадо. Параллельно с этим засланными агентами спровоцирован поход в Дагестан для якобы спасения притесняемых братьев и сестер по вере. По сути, по пути туда, где-то на привале, чеченский провокатор Мавлади Удугов для антирекламы записывает речь, которая тут же распространяется по всему миру и переводится на все языки. Единственный народ, который узнает об этой речи только спустя несколько лет, это чеченский. Цитата. «Или мы будем строить экономику, как нам некоторые начальники предлагают построить завод, соберем комбайн, построим еще здание, и все будет хорошо. Или же мы в истории 20-го столетия мусульмане первыми нападем на кафиров и первыми начнем их убивать. Это главная, основная проблема, которую мы должны сегодня понять». Портрет чеченцев-радикалов был готов. Намерение Путина спасти империю от развала, а то и восстановить в былых границах – вот главная причина запугивания Запада, привязкой чеченцев к международному терроризму. В чем ему помогают многочисленные ГБшные религиозные проповедники, также из числа чеченцев. Расправа российской власти над неугодными ему людьми, такими как Политковская, Литвиненко, Шикачихин, методами, вполне соответствующими террористическим, ярко иллюстрирует само зло, скрывающееся за высокими стенами Кремля. Тойзен. Последняя колониальная империя нашла достойного себе политического союзника, являвшегося по своей природе оголтелым врагом демократии. Кремлевских политиков, озабоченных нашествием ислама, нисколько не смущает совершенно противоположное действие, способствующее обретению иранскими мракобесами страшного оружия. Именно поэтому официальный Тегеран хранит молчание на политику геноцида, проводимого русскими в отношении чеченцев. Это лишний раз вскрывает ложь о всемирном исламском заговоре. Передача в руки тегеранских религиозных фанатиков и Северной Кореи ядерных технологий, а также поддержка Талибана, Хамаса и Хезболлы. Вот что на самом деле представляет угрозу для мира, а не освободительная борьба чеченского народа. Москва навешивает на чеченских борцов за свободу ярлык международных террористов,
чтобы сбить с толку общественное мнение с иезуитской целью. Во-первых, превратить их в бандитов, руководимых какой-то мифической загранично-террористической организацией, осуществляющей всемирный исламский заговор. Во-вторых, представить их частью единого врага, опасного как для России, так и для Америки. И в-третьих, чтобы найти сочувствие и понимание и поддержку в деле защиты западной цивилизации от варваров. При всей уверенности в победе Украины могу себе представить, что будет твориться с украинским народом, если Россия победит, не дай бог. Чтобы избавиться от такого страшного недуга сегодняшнего дня, как терроризм, надо бы лечить саму болезнь в Кремле, а не ее проявление. Семена зла, которые русские посеяли в Ичкерии последние 30 лет, при финансовой и идеологической поддержке Лубянки, проросли в виде ваххабизма и салафизма, работающих по методичкам Лубянки в интересах Кремля. В результате создается имидж народа опасного, фанатичного, радикального и неспособного построить ничего, кроме ИГИЛ-2. Цель Кремля – помочь построить исламское государство, а затем всем миром бороться с ним. При этом главной целью является избежать международного суда и ответственности за совершенные массовые военные преступления в Чеченской республике Ичкерия. Имидж – это своеобразный человеческий образ, который включает в себя не только умение или манеру одеваться, но и способность, темперамент беседы, излагать мысли, а также слушать собеседника. В кодексе Конохола, составленном нам предками, эти качества обязательны. Имидж – это полная картина о вас, которую вы представляете другим. Она включает то, как вы выглядите, говорите, одеваетесь, действуете, ваше умение, вашу осанку, позу и язык тела, ваши аксессуары и ваше окружение. Его нельзя купить, его можно только создать. Также и народ создает и бережет свой имидж и теряет его. Имидж – это совокупность представлений, сложившихся в общественном мнении о том, как должен вести себя человек в соответствии со своим статусом, наделяющая чеченцев дополнительными ценностями. К сожалению, Россия добилась больших успехов в порче имиджа чеченцев, и многие представители нашей нации вольно или невольно активно способствовали этому. Когда на оккупированной родине появляются манкурты, возвращенные врагом, это неприятно, но объяснимо. Но когда в демократических странах Европы, где можно с достоинством сохранять прекрасную чеченскую культуру, пользоваться и демонстрировать ее окружающему миру, выглядя типичным чеченцем, то есть обыкновенным европейцем, то, увидев чеченцев, выглядящих, разговаривающих и ведущих себя как какие-то бедуины, это раздражает и возмущает. Для создания современного государства после деоккупации чеченскому народу необходима помощь международного сообщества. Тогда можно надеяться на проведение международного суда по массовым военным преступлениям России и Ичкерии. Без этого невозможно возмещение материального и морального ущерба, нанесенного чеченскому народу. Только в согласии и с помощью международного сообщества мы сможем добиться признания миром наших паспортов и денег Чиреи. Нита. Коллектив, названный Кабинетом министров в изгнании во главе с Ахмедом Закаевым, своими действиями дискредитирует стремление чеченского народа восстановить свое государство. Во время встречи в 2022 году в Швеции с различными сторонниками строительства исламского государства этот коллектив вступил с ними в союз, и Закаев подписал меморандум. Они обязались руководствоваться исламской конституцией 2002 года, названной «Низам». Само появление этого документа овеяно туманом. 20 лет о нем никто ничего не слышал, и вдруг из тумана выплывает. Но это еще полбеды. Главное, что этот преступный документ противоречит Конституции Чири во всех отношениях. Во-первых, согласно его статьям, наши граждане лишаются всех прав и свобод. Во-вторых, источником власти теперь является не народ, а Коран и Сунна. В-третьих, отныне определенная группа людей из 20 человек будет распоряжаться будущим нашего государства и народа.
В-четырех, вся деятельность и цель существования нашего народа и государства заключается в подготовке к джихаду. И, наконец, конечная цель нашего бытия – это, оказывается, совершить джихад против кафиров. Подписавшись под этим террористическим документом, эти деятели становятся под наше государственное знамя и называют себя нашим правительством. Мы категорически против того, чтобы эти личности с сомнительными целями появились в публичных местах с нашим знаменем. Мы не хотим, чтобы наше государство вызывало ассоциации с ложью и двуличием, которые проявляют люди, живущие среди кафиров, пользуясь их благами и тайно готовясь к войне с ними. Мало того, что этот документ с туманным прошлым является преступным, но и все те, кто его подписал, являются преступниками, дискредитирующими нашу нацию и абсолютно не имеющими ничего общего с нашим государством. Мы не только против того, чтобы кто-либо помышлял строить на нашей родине исламское государство, но мы настаиваем на том, чтобы все джихадисты и прочие фундаменталисты становились под свое знамя исламского государства и оставили символы нашего государства в покое. Тем более, что волк на гербе нашей страны является для вас тагутом, а мы, по вашим понятиям, кафиры. Наш народ всегда гордился тем, что не имел ханов, беков и князей, а вы хотите превратить наш народ в холопов, не умеющих права избирать власть? Все эти метания с имитацией объединения Кавказа, игры с восстановлением Кавказской республики, а по сути со строительством нового государства и прочие спектакли наносят огромный ущерб имиджу чеченского народа. Для нас, для вас это только такие, а чеченский народ может потерять возможную поддержку международного сообщества в восстановлении суверенного государства. Мы можем понять ситуацию, в которой оказались наши соотечественники на оккупированной родине, но очень трудно понять чеченцев, поддерживающих коллектив Закаева, толкающих наш многострадальный народ к обрыву шариата со всеми его дикостями, которые ясно иллюстрируют сегодняшний Афганистан. У нас на родине совсем короткий промежуток времени был введен шариат, и этот период остался в памяти людей как самый ужасный. Свободных чеченцев, женщин и мужчин публично избивали палками, расстреливали, чуть не дошли до отрубания конечностей, головы и публично забивания камнями. Это строго по шариату. Там не предусмотрено никаких адвокатов. Лжецы, завистники и подлецы могут при сговоре обвинить кого угодно, в чем угодно. Дело не только в этих невыносимых для чеченца картинах. В скором времени у нас может появиться прекрасная возможность на демократических основах нашей замечательной Конституции восстановить наше светское государство и с помощью международного сообщества в кратчайшие сроки выступить во все союзы и блоки, а вследствие этого пополнить численность прогрессивных стран. Неужели мы предпочтем судьбу иракского и афганского народов? Стоик. Радикалы и Кремль при участии полезных ему идиотов создают чеченскому народу имидж опасного фанатичного народа, не способного построить ничего, кроме ИГИЛ. К счастью для нашей нации, большая часть чеченской молодежи в Европе учатся и работают, приобретают новые профессии, готовятся к восстановлению своей государственности, верят в возможность привлечения к ответственности российских военных преступников и их приспешников за массовые военные преступления против чеченского народа. Имидж строителей государства исламского с радикальными взглядами ничего хорошего нашему народу не принесет. При этом вполне закономерно может привести к очередной кровавой трагедии. Политический ислам – это школа ненависти, где нет места честности, невозможно отстоять правду. При этом делают вид, что живут по правде, совершенно естественно расставаясь с принципами Нохчалла. Политический ислам – это мир наизнанку, в котором все добродетели обретают противоположный смысл, в котором жестокость считается доблестью, а сочувствие и сострадание объявляется мерзостью, слабостью и преступлением. И, наконец, гуманизм и прогресс объявляются деструктивными факторами для совершенствования души.
Радикальная религиозная пропаганда достает из народа населения всю мерзость, выворачивает наружу все самое плохое, чтобы использовать вместо хорошего, пропагандирует убийство, ксенофобию, мракобесие, гонения, травлю, ненависть, агрессию, расовую нетерпимость, загаживают мозги фанатизмом, уничтожает этническую принадлежность, снижает планку практически до нуля и требует раболепия. Все, теперь вы не чеченцы, и вам можно все, и вам можно все. И это оказывается невероятно эффективно, невероятно действенно. И тогда эти мракобесы начинают наслаждаться своим мракобесием и бесноваться. У невежественной гопоты прорезается голос, и она начинает требовать от общества выполнения в бытовой жизни религиозных догм, по своему пониманию начиняет общество кондовой архаикой, злобой, ненавистью и нетерпимостью, и объявляет врагами всех тех, кто с этой сектантской начинкой не согласен. Они начинают толкать народ к пучину дремучести и средневековья. Горькая правда заключается в том, что эти мракобесы не только хорошие манипуляторы, они еще и выразители самых дремучих представлений некоторой психически больной части сограждан. Сегодня декларативный радикальный ислам – это не то, чтобы гарантированный пропуск в рай, в кавычках, но обязательное условие ГБшных религиозных проповедников. Политики, блогеры, деятели культуры и искусства в Чечне и за рубежом все соревнуются в лояльности религиозным сектам. Лубянка привечает самых активных и сладкоголосых, причем все так самозабвенно играют роль родителей религии, что и сами начинают верить в этот бред. Психологически вполне объяснимо. Трудно ведь жить, осознавая, что ты паяц и подлец. Гораздо приятнее быть пламенным защитником религии. Ну, хотя бы на словах. Религия, основанная на ханжестве, без веры становится карикатурным обрядоверием, а без любви к родине превращается в сплошной фарс. Ибрагим. После гибели Джафара и победы в Первой русско-чеченской войне в обиде на Запад некомпетентные политики Ендербиев, Удугов, Халимов запустили в республике российскую программу религиозной радикализации молодежи. Возможно, они оказались полезными идиотами, выполняя программу, подготовленную ФСБ по концепции Дугина, в чем он сам признается. Эти чеченские лидеры оказались проводниками программы, подкинутой им некоторыми дагестанскими работниками российских спецслужб о строительстве исламского государства. Это помогло России подорвать имидж чеченского народа и способствовало возможности навесить на него ярлык исламиста-террориста. Народно-освободительной борьбе придали религиозный характер, обозвали джихадом, показали выступление Удугова, призывающего нападать на кефиров и установить в мире шариат. А что еще надо, чтобы добиться невмешательства мира? Чтобы международное сообщество согласилось, что Россия борется с международным терроризмом и что Чечения – это внутреннее дело России. Еще один джихад России подкинули. Правда, на другие нужды. Но чтобы Россия их не потратила, ей стало проще убивать чеченцев. Тут они и дали волю дикой жестокости. И не только в Самашках и Алдах, о чем узнал мир благодаря Анне Политковской, Наталье Астемировой и нескольким другим правозащитникам, которые все без исключения убиты российскими спецслужбами. Имена всех их обязательно будут увековечены в освободившейся Чеченской республике Ичкерия. Но вернемся к сегодняшнему чеченскому имиджу, который формируется не только самими людьми, но и распространяемыми о них слухами. В формировании чеченского имиджа, а также распространении о них негативной информации и слухов участвуют интернет-тролли, которые используют заведомо ложную информацию в целях влияния на общественное мнение. В большинстве случаев подобными услугами пользуются политики и известные личности. Их интересы обслуживают фабрики троллей, организованные группы людей,
который за деньги своих заказчиков формирует необходимый имидж и образ. Но в данном случае у ФСБ есть своя фабрика троллей, выполняющая ежедневную работу. Международный имидж чеченского народа испорчен с помощью этих, в кавычках, специалистов в том числе. Сегодня чеченский народ настолько бесправен, что элементарная правда, такая как 2 плюс 2 равно 4, оказывается глотком свежего воздуха, которого так не хватает. Там царствуют времена, когда отказываются от ненароком сказанных простых истин, когда очевидное переходит в разряд сомнительного, требующего доказательств. Время, когда аксиомы трактуются как чье-то мнение, против которого можно выставить любую ложь и вранье, которое тоже мнение, имеющее право на существование. От мысли, во что превратили гордый чеченский народ, становится страшно. Массы угрюмо молчат, потеряв надежду на светлое будущее. Якобы религиозная часть народа, выкинув совесть на свалку, перестала стесняться самых позорных вещей, непростительных в нашей культуре, оправдывая свое поведение требованиями религии. Имидж чеченца, отброшенный иностранцами во многих исторических повествованиях, вернее, имидж чеченца, отображенный иностранцами во многих исторических повествованиях, веками создавался нашими предками, опираясь на культуру, обычаи и традиции, на некоторых соотечественников больно смотреть, а других неприятно слушать. Пойдем. На место устраненной из общественной жизни элиты из масс хлынул вообще уже ничем не сдерживаемый поток предателей, быстро протоптавших гигантскую муравьиную тропу к российским деньгам и власти. Это серьезная проблема, о которой не говорят. Кто-то ждет возможности возмездия, а кто-то как раз боится ее. И мы подошли к той точке, когда даже у обманувшихся людей падает пелена с глаз, рушатся иллюзии, и каждый хотя бы самому себе вынужден честно сказать, что занесло нас в трясину, из которой никакая чудесная сила не вытащит, кроме нас самих. Только трезвый анализ, реалистичная оценка положения и выработка программы, которая сможет сплотить большинство для огромных совместных усилий, дадут нам шанс выбраться на твердое место и начать восстановление нашего дома. Можно сказать с уверенностью, что чем дольше мы будем затягивать неприятный разговор о выяснении, что послужило причиной, что мы оказались в таком плачевном положении, тем труднее будет избежать трагических последствий. Уже сейчас многим из тех, кто завел эту трясину, было бы разумно самим пойти на этот разговор и помочь ради общего блага, разобраться в том, как зародилось, вырастало и превратилось в религиозно-политическую силу то, что можно назвать античеченским проектом. Проектом разрушения чеченского общества. Пока что большинство активных участников чеченизации войны и участников противостояний, похоже, до участия в таком разговоре не созрело. Нередко даже пытаются убедить, будто такого проекта вообще не существовало. Все, мол, катило само собой и в конце концов бросило нас на скалы, как корабль без руля. Это наивные попытки. Память у нас, конечно, повреждена русско-чеченской войной, но все же не до такой степени. Да и тексты, и видео остались, по которым можно довольно точно реконструировать историю. На наших глазах история продолжается. Нянька Украина при поддержке цивилизованного мира сыграет свою решающую роль в сокрушении империи зла. В ликвидации этой империи большая заслуга чеченцев, которые, к сожалению, заплатили за это самым ценным – жизни сотен тысяч своих самых достойных сынов и дочерей. Империя никак не могла себе представить, что даже подкрепив силой и богатством отщепенцев и чеченцев, она не сможет переформатировать древнюю либеральную идентичность чеченского народа в холопскую. Нет сомнений, набирающая демографический вес и формирующаяся прогрессивная чеченская нация воспрянет как птица Феникс
Для чеченцев открылись доселе незакрытые государства мира из-за железного занавеса и прочих ограничений, чинимых Россией. Сегодня достаточно успешные чеченцы повсюду, то ли еще будет, на зависть всем недругам на фоне разваливающейся России. Чеченцы восстановят свое современное, свободное, светское, демократическое государство. Да сбудутся мечты наших предков, чтобы мы жили так хорошо, что все стремились бы с нами дружить. Как бы сказать, Чехия лишен. По теме выстрел, убийство. Шишани, буйхучо, рукичо, шишани. Шишани, милой брян. Шишани, буйхучо, богерс, шишани. Сон дائма ишца, дольчутя, как бы сказать, зачитывать текст или доклад денчутя. Сотник да голосу. Вот он передач вести есть. Он говорит и ждет в конце передач. Обычно вопросы задают. Вячутя. Ну что, вопросы будут. И у него тоже всегда вот молчание. И так вот, значит, настолько хорошо преподнес как бы передач, что ни у кого не возникли вопросы. Настолько хорошо подготавливаемся, что ни у кого не возникает вопросов. Ну, я с тобой не соглашусь. Наоборот, что по фактам индивидуально, как бы в публике, это интересно, или внешней публике, значит, интересно, Луиса было. Ховельч микрофон, да, и весь слон готовит. Вид слоя, дай мне кнопка. Состетяш. Срабатывает мацадойцем. И шишаны цеят, все-таки раскошен, ох, его. Цен адитиеш цаюкас. Это как бы близко их культуре, их самобыту. Но такими манипуляциями, хитрыми приемами они вот нам перекинули свой быт аккуратно, с больной на здоровую голову переложить. Остался говорит, что кудухаешь, он бадек диза. Лили наш хиллак, это мы уже почти во всем разобрались и разбираемся. Может, в будущем какие-то новые факты появятся. Танцы, тенденции в этом мире. Интересно, что постепенно шиюдуш, юх, штайолш. Это уже должно быть любому ясно. Кан хирдаться, но это произойдет в ближайшие годы по-любому. Это закономерный процесс, когда империя разваливается, одним словом. Это было в истории всегда у человечества и доказано историей человечества. Сон гуштек суд хуала, изгачц, нахбац, эти, скажем, коллаборанты, да, вот таким современным словом, чтобы их не обидеть.
эти коллаборанты затягивают нас в это, в российский, вот это, российскую это, смерть затягивают. Танца, видео, генесон, ночью бутсига. Да мы спасаем Россию, больше она, раз хочу, дечки, что он там выпил, короче, воспитывают, спасает Россию от развала, одним словом. Развал России произойдет. И потом этот мир будет судить эту Россию. На примере Нюрнбергского процесса. Вот эта Россия, вот этот русский народ, за собой затягивает наш народ в эту пропасть. Что нам потом придется, как немцы в свое время выплачивали, извинялись, ходили опущенными головами перед миром, вот эти наши, не наши, а вот эти коллаборанты из нашего народа собственноручно ведут нас к той пропасти, когда нам придется ходить и нашим детям еще десятилетия перед всем миром опущенными головами. Из-за этого следуют другие проблемы. Твои цаспо ночь сагат до вайгар Дагестан чадо лат наш дюц цацу отношений дюц вожа дюц. До этого не дойдет. Если мы сегодня не избавимся от этого пятна позора и не мечтаете, что вы будете возвращать какие-то либо территории свои. Это же, а Бог там, кёрт, бал и бушон, как бы из этой пропасти вылезти, которые русские нас ведут с собою. На нас будут при услышанном чеченец где-то идет, плеваться будут. И нашим детям будут упрекать. Вы убивали украинцев. За религиозный спорю остем дауришун маршалдушун масерги. Дели маршал статис. Из-за баду, багет, гитин оля шаш варсын. За политическом, за муэдали, за наган, хумала цаласон, юата хали, балба, цали, интересия, цаица. Су инжри цецвол, шумшдуиш. Свекрачи, там ванюкаял, религиозные проблемы, политические проблемы, взаимосвязанные, шумшдуиш. Если человек интересуется одним, и если им интересна эта тема, ему автоматически должна быть интересна и другая политическая тема. Он дальше, это нас всех коснется ночи. Не будет такой жизни, которая была раньше, еще год назад. Надо уже готовиться к новому миру, новому мировому порядку в этом мире. Вайкич дать он хагушта суртила делать. Авось проедет, авось пройдет. Наклоним голову, и все пролетит мимо. Бадачу нас заденет, и конкретно нас это заденет. Да, на политике из вола. Давай, он есть такой умный, что такой бедный, короче, цаци, чумаци, типа, давай, аудал, типа, политики, и человек, аудал уж. Халти дайрон, духар тахандерду. Там много причин политик цаится, нагле балцахла, тем цахита. Цахумаду, он я чок Европа аж по ночи. В большинстве своем целилш был. То есть автоматом они связаны с этим русским миром. Связаны чем? Приходится ездить. А ездят как в основном? С российскими паспортами. То есть они завязаны этим Российской Федерацией. Пока вы не избавитесь от этого русского мира, вот останетесь в этих своих кандалах русских. Ларта бистхалишьёч.
Vist marshu yos vistkhel. Parach choyan mitchah wala halbaes. Taad bol repress shach qur taad bes. So qiyet sumna qur so qur qina do qur qina shbu qur это понятно. Когда это приходит время, ой, до координацион, хан майори, о, ромшит, дельча хейд шмаде, ой, мацхейда доти. Sakit dokumen dünyanın doğal veçin, dünya toller. Taş dünyanın tak masana doğal veç reç. Nehten yok met несешь дальнейший воин, будущий интерес. Не воин, мы уже прожили, считай. Я шел поколеть, все цен. Халачуш, Селхан, ду тома ин ЕС, резолюция. ЕС это резолюция у них прошла. В Европе, Совет Европы эта резолюция прошла. Признание России террористическим государством. Да еще признание, что там есть народы, которые оккупированы Россией. И что Россия это народы используют сегодня в войне против Украины, как пушечное мясо. И что Эрмадуэн это уже большой звонок, что надо уже готовиться к переменам. Этого мы еще 2 года об этом даже не мечтали, что где-то в Европе Россию объявили террористическое государство. Все, Бог Кабари. Dela, dünyanın tak bolar. Lider spēc. Sērne šēder gundu мухли выгают информацию, сухи рычарга по-любому. С их позволения, с их дозволения дали ушум что просто нам надо научиться. Так, тхомалоу сделал, твашли очень хиет что. Хоть лозер чехнул эту цель, война, хиетом максимально стеберзаш. Вой молодые твоих пешки шмеет, чужой игры. Новости Швейца, может, какие-нибудь новости обсудить. Единственная новость, которая заслуживает внимания из-за про это, там, что Палата представителей США законопроект приняли о помощи Украине. Ну, в принципе, в этом проекте присутствует помощь Израилю, так, помощь Палестине, Тайвану. То есть там, по-моему, 60 миллиардов где-то эта сумма разделится на эти страны. Такой сюркач, такой жиденький проект. Тянули, уже невозможно было тянуть, и они решили в конце концов принять этот проект. Там есть подводные камни. Проект на отмышь, чтобы отстали. Ну да, штахицу у меня такое ощущение от этого решения осталось у них. Ну, там, опять же, подводные камни, там, да. Не всю сумму, конечно, выделяется, там где-то Украине досталось 28 якобы миллиардов, половина будет сейчас, а потом половина в течение 7 лет. Ну, такое, да? Ukraina hiç мобай и там дочь. Такое себе. На безрыбье и рак рыба штука еще. Точно. Да. Но это опять же больше на законопроект БИАЦ. Это в Конгрессе, потом он должен быть принят в Сенате, потом подан Байдену на стол для рассмотрения. Это принятие версия, но опять же время-то идет.
войнах киетара, хомнах, войн личный умниш, царам диа, асията, тинтекс, войн масарна умкиет, мы все, давайте соберемся сейчас, когда войн традиции и внешние угрозы, хоть личный, юкаду, умниш, питан детей до лучших времен вместе боролись, даже кровники отражали внешнюю угрозу, воевали в одной копе. Statist aduyucu vai qietamats dolgundu iz caur vai koman qietma bolnagats umdu iz ideologisch qietamš bolnag bu царезна. Царна исандол хум ахинце дицич даже штахендол хум бела на бюх кефиру исажан содуйцу. Nicht как бы от школы дижин. Нищан дом, да, своим просто царнюка, шевар, киштыру, элемент хитсон, по-любому, здраво мыслящий, нах, бэчма, да, царь массоч, мака, митчука, да, если общий интерес, это его собственная гарантия на его собственные права, как может кто-нибудь включиться в конце концов, что действительно, пока мы тут друг другом бакланим, нас он со стороны просто как этих диких животных отстреливает. Ну, тут интересно, вот люди, которые обслуживают вот эти идеологии, jaunais идеологиш обслуживать тieši стран разных под видом государственников, под видом каких-то политиков, далечен аж вол политический исламист будет, вот это идеология шлахитушие, жуши тем или иным образом. Сегодня вот есть же эта информация. Ведь, например, я тоже был подвержен вот этим, ну, как бы повелся, грубо говоря, да, на вот деятельность этих людей, пока я не понял, вот это не наружу, не всплыло. То, что эти люди преследуют цели там политисламизации, там шариатов, исламских государств, установления шкаранов и суннов, короче. Так, и сандол, гуч дельч уже қида, этом ларкал, джима стага, тем более, джим интеллигентный, валла, уже четко как бы, ну, должен понять, что ага, это уже путь никуда. Но когда это работает, ясно, как бы, еще и подводные камни, и подводные морской ежик, еще как бы дальше, короче, как бы уперто действовать, да, это либо какие-то, я не знаю, вообще крутые, супер крутые идеологи должны быть, которые полностью под кефиров косят там, под интеллигенцию. Либо это открытая уже, гыбня должна вот так работать в открытую. Как бы вот сейчас как русские действуют, всякие Ходорковские, Шмодорковские, открыто поддерживают политисламистов. Тут якобы из-за политисламистов там, все вот эти проблемы произошли там у россиян, у России. Все из всех дырок, короче, об этом трубили. А сейчас открытую вот это поддерживают. Ну, русских-то понятно, это русский дух, русский интерес, вот их. Войн ома был, войну Алил шел, когда якобы интеллигенция какая-то по сей день видя вот это все низамы 2002 и прочую вот эту бурду идеологическую, когда дальше продолжают быть соучастниками, пособниками вот этого дела, тут уже
лауреаттик дуадайтна мысленно туолор болш или что-то цахум дуккуза, непонятно. Вот как раз площадка для этого Юэль Хейфсона нах сознание чубах шейнский трулихается шеш лело шторик. И каждый получит воздаяние за то, что делали его руки, бери мудрость. Вем дешта гвейн балец делча, да именно нах самбах шел дальдуэль Хейфсон, работа с сознанием, чтобы осознали люди, что к чему. İbrahim Marş'ta oluşumuzу по теме выставили вариант Харири, что именно Нохчи и Шишани, кому выгоден имидж чеченского народа, менять его. И это было. Полностью рюгаю микрофон. Я нарисовал. Короче, в 2017 году, что обычно Чечня, целил Швацию, но образно за 15 лет своей жизни за границей я в 2017 году один раз только побывал за все это время в ЭЦА. И, как бы сказать, Сагергер Тагаю, сначала на лет 7 джимьеры, молодой хрен, я тут бердерка 21. У нее, кигенер Гергер Бацуш, шича ердерку, не ничего, ерка. И вот она мне пожаловалась. И вот она мне пожаловалась, то, что образно цунащица бывает программа арабизация царицуется. Но тем не менее, я злил шерши, я юбка ерцунта, я ца межи гучош, я ца пхаба царгуш, нормально, что я злил шерка, одним словом. Так она мне пожаловалась, говорит то, что вот ее все присягают, начиная с семьи, со всех дел, именно за мировоззрение эрдеркой, эту жизненную. Хотя сумца, сма хайкал долшо, даже латынь харк, у них там наус, друзья, они тут бежат там. Групперцус, он говорит, что они даже на латыни между собой общались, переписки отвечал. Английский хар, несмотря на то, что цаш был ща. А в чем проблема? Алла сутун вещи цани вистхали. Вистхал чем? Цо басвик. Хажа цуну, короче, и мулил, что цун стилик, хажа говорит. Типа хуэра и мари хаю говорю богцу. Они, короче, образно из-за того, что керт оказывается нах болш. Шуя эри и болш лилш. Ишт, хотя на худу я не понимаю этого. Еще раз цакет и цумня идем. Там лишь дина ех юбку эти анты. Кетио цак диет межи гучо шум дат цумтя. Цаум дат образно цаму эрдерон. Похабный эрдер коэцуна, похотливый образ ятцун совершенно. Объяснить дуцун. Хаверзан дуквахар. Ходела тиш валаха. Горстага на Всевышний распределит, как говорится, каждой твари по паре. Ще миряволс так крур вонцун. По-любому, да, проблем хряцу на суманте. Короче, в итоге царь, когда ишт гнобить ин, уничтожить ин, цум психик галаяк на еддок эцер. В итоге еддок. И хин соби лартацун, и связится йол, как бы посредник уцун, ще все равно шех амд есун, ще нана есун, шех амд есун, тянется все равно ребенок как-никак. Но более-менее мне приходится находить вот этот вот баланс между ними, чтобы пояснить и ее мир, и этих мир, тоже у них тоже есть свои проблемы, мне приходится ей объяснять. Но факт в том, что образно хубалбу керта эш. Вот эту вот чему арабскую я не понимаю, зачем ярштян ящу их датская тёзду. Чуба шугдал бо и иштliехал дез. Цакет шо реально.
Ага, это покрыться дин, да, цуирие, короче, да, я там мастер. Ценным цаун цоул цердец, хотя вы прекрасно шмолишь. Ну, Я просто... видишь там, например, авой культур хаиетче, даже действительно галел цахильче или вообще посторонне, чмо на аргде эн цахум даже хахи кич доу маду сразу отбехте шечтуан, цецуах карму. Как бы ой культуры хаиетче нормально. Да, когда вот сейчас русский мир туда пришел к нам, и там ходят всякие нормально это Адам Хилл, sana kuokšte hutur вот сукта. И иш сан беш уз ба хала бо только выше нас только звезды бош. Пацаны, бац. У них уже там другие полномочия, как бы уже выше них только русские звезды, поэтому бардак у тебя, да, царство, не аргуечи, юхцун хум да ищет уже, потому что там погода. И, Ибраим, вот мне вот сейчас интересно, исходя из этого всего, вот просто вот мировоззрение, которых вот гнобили, уничтожали там на месте. Дуй. Вот ты представь, когда они дальше поясняют, да, вот просят убежища у той или иной страны пребывания, где они находятся, а и просьба убежища, это же как юридический документ по факту. И там они указывают, по какой причине и почему они сюда приехали, и как их гнобили, все дела. А представь, Адик Ойлич, Нех, Керт, Нахбош, плюс еще эти Гергер, ну, образно, братья на нее, которые налетают образно, она же все это описывает. И это непосредственное лицо нашей нации, которое уже в юридическом формате, значит, документально у них на руках имеется. Это ужас просто. Цунау алвалису, а потом мы начинаем трубить, да, образно, образно, арабский мир ешь полна, вы им хотите доказать, что вы добрые и пушистые, от Айше, они вам чисто Меркель дат, судьбу людей будут Меркель дат, и говорить, кто вы есть. Асанди решил делал. Цезарь, это последствия постройки 1400 мечетей нашей республики. 1700 по другой информации, включая молебные дома. Валай, баджатер, эцул иман, хайецаса на вас даже сюетания халка инвал. Когда я в 2017 году ходил, сюек баса ненешо, дела, хотига ашу, говорит, керснаха, нюка, это маларяхум няхлар лой ходат, соняданек, ас приход туш, да, дек дукас дюцек, дела, тёть бас, цоена мелханерса уже, как получается, это итшарах, говорю, кар худу хитна мяцу, но бусоп чишня качос, говорю. И когда как приход, да, хакашон малуро мюэлду, и все дела тому подобное. Ладно, если мы все не безгрешны здесь, ребята. Не надо об этом сейчас осуждать, образно говорю. Действительно, стихнец, цейрхуду хай он образно. Около ех, мажваш цани лилш, асанау астуицун, я, например, лицун. Около ех, тыски ех, мажи там. Аж там, олхос культуру, савид юкцун, да, маши, я, ишт вид юкцун, да. Хаяц, хочу чувя, но он убедился, то, что все свои в этой комнате. Куйтирваку, сеняуду, вообще, да, муэрдерон. Цун види и цун характере не соответствует совершенно. А потом я их спрашиваю, ребят, а в чем у вас проблема, говорю? Почему вы себя так ведете? Социарял, масярял, джимхи етырок, хотят вот цан одногодку жду. Социарял, масярял, джимхи етырок, они как 40-летние мужики выглядели. Даже 30 качба хилбол нах. Цухайна. Уровень жизни, Цезарь. Уровень жизни. Уровень жизни дать изам. Сащичу оларак. Шахал говорит, да кто он говорит, док армел болнах говорит, преследовать бяш.
дагдо базы штра, говорит, шагиш китал юха, говорит, пясте тюли, говорит, сайдик те куси, машина хавошайна, говорит, сатич, короче, это зюкрер хацерш мавузи, говорит, да, зюкрер хавошу соняны, дау. Понимаешь, что получается, они целенаправленно к этому исламизации поощряли. А теперь, если мы подумаем, то, что вся интеллигенция, фактически мелвол, грамотно так бегут оттуда с Чечни, да, с которой имеет хоть какое-то абстрактное мышление, уж боуч будет с махкара. А инцдагдошен до жидкичу, чувянул жидкичу, мудицер, Газа была процветающим, оттуда потом сама же наша израильская армия вытащила всех евреев, типа принудительно. А теперь ее долбят. Потому что сейчас там уже из цветущего региона произошел какой регион, мы сами знаем. Вот я вот на вашу тему, я вот именно это вот так вот вижу. Здесь какая у нас тема была, я сейчас посмотрю еще раз. Нохчи или Шишани, кому выгодно менять имидж чеченского народа? Правильно, у нас, потому что любое какое-то решение, это делается для какой-то выгоды, да, какой-то резон должен быть у кого-то. Просто так дать, у зла и у добра есть своя логика, есть своя причинно-следственная связь. Так, я это вижу только вот так. Они специально, образно нас вводят в этот мир, чтобы потом в любой момент... Уж вообще, они уже настолько привыкли ими манипулировать и уничтожать, когда им удобно, то, что они вообще не чухают их. С ними заигрывать им как, не знаю, как семечки пощелкать. Цундела, получается, вся волна обои, которые что-то могут представлять из нашего народа, оттуда валят натуральным образом. Остаются только это, а это еще сильнее, да, распространяется. Шазара санум мадуи. Эпидемия санум мадуи. И это все начинает распространяться на это население. И в конце концов мы получим результат. Я думаю, вы сами, он очевиден, да, что Шейна Гургардук. Это кому как повезло, брата. Цезарь, одни убегают вот из дома, вот Абуэлх, выш даймах Абуэлх, а даймах Абис наш, bod met bod швеш, шекерадол, шемат bod, шекультурах bod, потому что очень инструмент, инсути алоуш бенш, абсолютно чернью и олдеет. Так, и вот на Weather шавот чермет цавот шенквер чадол шумс шалило что шумс вот от шумсане боут сабенш так ой мот хунд вит войнах так культур хунд вит войнах те хунд зерет нахчален оле вот и претензии шубо пена действительно бич дикбар санах это амдич хелшете бич бишбар но تناخ وين دوحال داخسا هما دين بوش بول نخبات سار دوحال ويلي يزر الخيتسون تير да хунд bod нах сунде вот по той же причине оснах че маттах bod нах үз исхабаханду сожимо очхана курил шкорсо сигарет ушворсо жимо очхана чи ну жим таголча Утро ойл workas вокчуналач оешери сигарет ну ара принте дар хумдар кыз чуна гил қалар ажим чун алха да узмекшери юх думаю вокчун алха гилqa ал асарлач қаши се уцеце яқайдлач қашу асар ажим чун алха асарлач қа я вообще асар даяққа цун имасалца гайд уже пример хил шуцун мой дядя не курит вот тот старший не курит Вот им ждать это гулк бош, это халха что выгодно, это именно шкур халха выгодно долом, что дуэ все это. Из-за сажима фильтровать есть момент хисун из-за. Так цунах бух бой, так масса та распространена тарет, но основой всего этого именно шиец халха, шиец персон халха, так шиец
дикнигу алайтар, қидек, и хулқ оцумак в основе. Так цуа қибернш вахцати ош, хулқца хулцунах. Цундела угур халха шегар пример мух хултия. Так асхар лелош хила, так қечос югар хақес қид алелыш мух хирдути харом. Сун тердуйти хар. Вот от аур развивать ез алхиет сунах, че мозг, мысль вообще. А вы и дать своя он негу вقتگو цуагажият сақини қио аз қианчо шиендига yittинжгаж дера и уважатво тахцуху дица вقолде цудуцуг бaqdu юхцуат ахши кварчаде хада хемасанат распространятдо ю эпидемият дина қидадар жудешду юхцун бухца хаус хуолцуна содержание хаус қица хаус и штадует юх ай ва мухилерти харум хоқи мухешерти ва босцец ишт хорч қой. Просто вай керадол штол, хал вай тяляш штол, хал хайқаз қитамс дош дутия дацтия, хар мич қошур дутия вай ишт адвел хал, уэле вай ишёцте. Вай даш ишт хилла, вақник ишту, хар ишту, вай ишту бош, вай лил доде. Да отмасу хумана нахчвал боште, тилна, отсун тяхадола, халак хулш дуай. Инахчол боштол хума хайқаз қиетамс дош дацах цанауар ниста диеш дуис. Я алхиетксун. Валлаш. Маршал Дашугас, дитер кастлой связ данисеш, вот. Аслон. Инцам тақаслу. Ха, хинца сума элладатер. Да. Психиатр Альчин пример подавать каличо шегер. Вокчо жемчун яез, вокчун алхалило, цар жемчун алхалило, деша уошола, уошуй цегекер, яез, малшола, малшуй цегекер, яез. У дешола, гоникше дешуй. Вождь шаварик, идеальный там, шаварик соблюдать дешхиру, а че Багдад, никогда хилядать, это утопия. Но как ценности, как путь к совершенству, выставлять людей, чтобы они были лучше, чем мы, бахчинады. Стун, нах бойс, шайдюзон халаишт. Ше сидяшку уфуйца хоич, сидяшки изна. Дичь томба, это кинош дичь, диктата, молодой, безбашенный хенчер, 90-е. В непотребном состоянии, дай, наверное, дадижил, мелщили, да, что-то выдержал. Шишан имиджан. Вообще, мой алхиет шунвайс. Общество юка. Шишан имидж, ликвият. Шишан имидж. Категорически неприемлемый алхиет, он вообще, я вайцанье, я имиджу, просто прямо пропорционально, я басняю имиджука. Бүйіслікі қойылмас сері. Өст қалмегердері. Нашел, исто. Со дела, скажем, за случаи цуаларсо, шуно дается. Что? Прибор талха. Балхон чхена, что арбочин цены ворксо болга.
Лаймаз дорасинц vai 95% elmigirdoši šta slipuju, šta следовать айдинан. Ну, keď sa sona chumš, ca dojzak sonec, dinachlec. Joets arbočuns boalbea šolša, deres hul erduas, tun šibak habelans. Nu, ist tatsum, as elči ist nis daci ins islam elč islam el diezi boxše ishtundo. Yok sanden stoi večne sta horshon tuach olak vai selbaq do ole ya dal qiyatan boal ole. Ist as elči dal qiyatan boal elči tu baxsho gyara ham kullah el diez. Abochke per nis dat ist nis. Цоёк яханнёл буквально сялан дойза цулт яха аса иқоранте дехкана чуадек дүйш соқиячмата. Дүйш ишадек едатал үйлек соечо. Юайц арбаш лилваш дега иза. Асялан специально иштитем да юолена имеркел дек долда цона ицер эц арбой хунш. Цер хелхард ирдуин давулу. Хар шу хелхарду, хар тхахелхарду ялчи. Qallenç delordone bak hitsal arbo ubox muhabbetin wal tunizan ubox snagostosuk. Шеш arbo madat. Вишт короче тажим согоал герта хот яхкы ихчи хот тажим эцумант яхкы ихчи уже шеш хона заливат дагаш болч хуманна ёболенах тажим илиел аштал хума вайқита қичлил дахари багахир дарял хитсон соелишун дере солладо Сумалгату арбош харден исалымшлеш кордин Аддул дадолу аддит накас вообще чехполе висцош давецу. Hey, guten Morgen, alle. Чехуэлом. Да, good morning, guten Morgen. Око меш noch водичник. إذا Vileus aqidat is Allah tuter rasul dai ha hizer. Tuteram ist tateram kulturit loch madu istan roz lelur tarat elm dat proste weichan so birikin tsadesh utsumno jo халқиятах просто так никогда в жизни цатлоцун доцтул хумдуй фаришто бусудинашт надна да диезишт بقيل ده ديس حبنا دينك كيف يشندين دقيق در همه اشتا خاصة ديت مجدو باشدت как бы اشت مرز دايتا اشت هم шаглу ичтон делаю такие ёх а потом это такие перерастает полностью уже как бы повседневной жизни, да, полностью такие шиколи. И ты не поймешь, кому эти люди такие делают в конечном итоге. Богу, кефирам, своим братьям, мусульманам или кому. Или самим себе сами обманываются. Асан öyle Вестал тözün. Susik olmur. Ashan öyle inzgast ve koçer bölçi elbosun. Aleye maduk inzri bog babiz ve население юцентиш просвещать без мехбал без это на годы проблемы как последствия от гриппа муравьев. Koç duak merş adam boş dol xil dol humno. Her Первое, ночью уехать, все герзнеш их кулвела ночью, шайн боузер тер наивный бой изграмотный бой шайн ха малай няш герзнеш их. Her audal oci malay nyaqosh audal oci dagaychi улқир доци хагучвел задни яхна. Хонделж
إيش تعود أربع شيخ تعوم حق جمع جينيا قميلة بولشي سرازو مسلمان أخي هو تور بوش ليوش ما بويوش نون وزع مسنا شو ما أخو خير دقي تعنا إشت قيش قوما بول تعن سيويست خلوش بوسو بتشاو قيري حوين ويما سرازو مسلم شاء مسلم هو نادين بوش يوم مش مدوتي ويناه إيشي خاقو شاقون شي جرزنش يخ شلق خاقو يخ شا عودة الوتي دقيش زادني يحقنا إيش سو آلا يرتقودو إيش توي دويخو شي جرزنش يخ شتان اوي حمياليش الوتون شاق تيش يشتقليش إيش ليوش دوي دون كيغو ديخش حوت إحاقين ويلين او تسمني ديك حاجة هايش سبا استعيد دي نوخ مرش نوخشي شو سن خز شادق تلاتل تيحقيش تا بروبليم يلشون تغلا إزدهت وي تحوص تحييتشي تلوم شي علتي تتعشار شو أولين شو يشواء خيات عاش تعو معما جيني دون عرب موات بيش سيو سونا تعسيتو شوي سو يلا إسو تدلنا إبوشتوي تا بوخ بوش دلوم شليل دقوي ويوم شي عربو وبوش وقوين قميل دينا وقويوشين ديك دادي استول شي عربو واتي وقوشو يلا Büyüzdük masera. Цаум заметьте, Динеш Масара, в разных комментариях хула чеченцы нацисты, чеченцы такие, Оля. И уход, а почему, Оля? А вы своих дочерей не выдаете, Оля. А у вас что, своих дочерей нету, что ли? Вот у Хеиль даже сугалцевела видео, нохчинг, хуаш бар айрблоша, и мула варивай нохчи милуца раз, короче, камял дешта видео, я старый. Цинг хуаш, ну почему вы типа не настоящий мусульманин, дубош, аждар посыл, ах, типа ашай зудриш, мари, да совет, вы ее хоть бош, ах, цуцан, а я дуя сунца, ссылался на него, ах, ответит дин коча, да бехкер. И самый хазмухети сон, цан до наших дочерей хубал бот, вот что. На месте пресекайте, есть ишкамил хамил долонер, гида эльсон, хайдо шорт болше бонт, хайхус 1 миллион бэш, вот ход ханьке чуцаешь, ханьги цаешь. Давай, более отсюда. Ахин сензудериш ахуин бэгах, сензудчи яхин. Сеньо айла, ишела, сеннахчо, ишела. Осман тиуэру, бэгюм туарем, цазуак, эхке, кей он нисти рядом с этим вопросом. Можно и так, но можно и по-другому. Асхажил, статисту, Аллах, не подумай, я просто хочу тоже пояснить человеку, как бы можно это сделать. Когда у меня такой вопрос возникает, даже бывает сюйлишцани, там, кабардинчцани, или даже куза Европе, арбошцани, я им объясняю, ходжим амдубас. Из-за этого, чтобы сохранить нашу национальность, говорю, я понимаю, бас, если бы нас миллионов 15-20 было бы, как вас, говорю, так, там проблем яс, мы даже не почувствовали бы этот процентаж межбраков, да? Но из-за того, что мы маленькая нация, объяснить докосос, да, сказать, мы обязаны жениться на своих, говорю, потому что хавулар не слав, умрешь ты, или что-то с тобой произойдет, или разведетесь вы, а эта женщина воспитает, она воспитает тебе чеченцев. Это в первую очередь. И что объяснить дича с точки зрения науки, Оля, дуй, хотел добавить, то гумадуй. Ну, знаешь, да, дука из по факту, если мы начнем терять женщин, мы потеряем и нацию свою. Мы потеряем свой язык, мы потеряем свою идентичность. Благодаря нашим женщинам мы выиграли, мы сохранили нашу нацию во время войны тоже. Не забывайте, вывежешь бина, хазнея сандук туам, хазнея савай махлар бина, ама вайдудаша, да, свой мацалца долич, дуй, вайкаб башон. Несмотря на то, что на улице столько опасности было выходить и торговать или еще что-то либо делать, дуй, суведишь. Ну, царь Юхук Ал-Мол, о, ты возгордился своей нацией, о, ахей, о, ты не прав, Оля. Совершенно нету никакой гордости, а чисто технически аргументация у тебя идет из-за того, что мы маленькая нация. Если мы когда будем, у нас 15-20 миллионов,
Проблем нету. Тогда мы не почувствуем это. И что, Оля, с точки Что зрения плохого науки. в гордости, Кесар? Что плохого в гордости? Вот у кого, кому это мешает, вали от меня, и все, оставь меня. И там со своей нахчохил. Ай закончишь, ай чужой монастырь со своим уставом не приходи. Если хочешь с нами дружить, соблюдай наш устав. Ну, это более эффективный метод, да. Статистом alır. Doqocha kendeşin wayn as stats doğum elç no kul as boxin sway zudrillar bu boss da ну хилма дезер юга киндилару без босс энс все дозволить олюцуна энс город ашен луг дашлилош хичком мета еще сицу бабиза как ни крути за них тоже браться на уасонок чего его тажим разлил элдой тоже за них хвататься прям по полной прям тажима баланс хилит. Мы должны соблюдать законы тех стран, где мы живем. Мы не имеем права самосудничать, понимаешь, в этом проблема. По-любому закон, что и правила тех стран, где мы живем, мы обязаны соблюдать, если мы порядочные граждане. И делать все по закону. Другое имеется в виду. Окузашвар бейш хульбос. Газки зудик бейра дойти чара дойти чужа дойти чоуцуна. И я про законность не говорю. Я говорю про поведение человека. Лил мули или дуй. Стараться хотя бы как минимум не их комиться я уж. Вой ногчи зудяли. Зудриш недостаток я от свойни гиали там примерно. Дуй не их коми ялца ютич, к примеру. Элементарно бейш уадой уаца уч. Окуза дела. Ну сумичамета ашу эрдац. Ну суну хуш пыганту. Sen şibirdeetne gaz kıçünk. Az bu açın sudidu şiyoyu pritom. Инц ахудиду цуна бос. Yok кылч я чеченка боглилар мою. И на права бос. Хозюнг хаш сажа, к примеру. Но это имеется в виду. Разные еще много чего можно перечислять. Вот для этого тут надо это все объяснять людям, чтобы понимали, что такое чеченец, что такое не чеченец. Каждый это каждое действие рождает противодействие, закон физики и все такое. Короче, надо там очень грамотный подход иметь к этим делам. Аз эл голцна ишто газ зудатинс ашуца. Онохчи убоа, вуша нохчи ват, онохчи бос, абсолютно нохчи ват. Себеиш газ зудела нохчи до Аллахи дат нохчи, онохчи ждала бу. Сахки вот еза менталитет подпитать еза бос. Полукровь кёвиш, нохчи яца говорю. О, до драк догодите уже. Вплоть до драки, дующий им правду в глаза эльч. Самига. Шадик Ну, мигмёш. ты понимаешь, ты лезешь уже к определителям. Ты Ола, цела, ну, зонах чоуша, бахавита, шенхетами, ахила хотя бы. Шибир, нохчи нохчи. Ши одноклассник в школе, обеих тут уже халахи. Они даже языка не знают. Вот наша задача, вот этим шибир дуй, ахчавай хазакас, водичта, бахбунисту, иштельш дикхирду, до них донести. От того, что мы с ними спорить, ругать их будем, это... Я же говорю, каждое действие рождает противодействие. Значит, у него вот этот принцип какой-то, если есть хоть какой-то, за него надо цепляться, а не из этого даже его выбивать из последней точки. Там дальше, что ночи хербат, оржистиш. Му это са грубо, это датет нистах яцу. Хаз ночи рил, ша ночи югаш го халки ахир бушн цара ночи. Ол сам до чеченцам не рождаются, чеченцам становятся. Ол слышишь? Сондера это так категорично это утверждать, да, нистах яцу. Сомнений еще нет. Чеченец – это не кровь чеченец, это культурно-ментальный код мировоззрения.
Я вот так вижу. Это просто набор качеств, которым должен обладать чеченец, чтобы называть себя чеченцем. Ну и кровь тоже важна, желательно. То хазахерда посмешаться, да, басубетиги. Вот, совсем поперемешаются и хуй ногти. Вот, натянула латашлер мадуевой, как я понимаю, то, что энтузиастка хабахкли, виш хабахкливое, закрытое общество, и мадуй в горах, горы, там еще что-то, то есть цаа к себе не впускали. Даже Лев Толстой я изучил, точно Дагцедох, но он тоже не так сразу его впустили в общество, он тоже долго пытался, его не впускали. То есть в наше внутреннее общество, абы кого вичмасавелы так просто. То есть мы сохраняли это. То есть, естественно, кровь это Ибраим, тоже важно. ДНК проект, мел разные ду, мел гапла групп еще, мел дерк, если кто в курсе, локин диценши, я просто данные точно не знаю, но я знаю, насколько у нас разные ДНК группы присутствуют в нашем И народе. кстати, я знаю, что нация образовывается на руинах других наций, это понятно, но опять-таки, что нация сформировалась, чтобы мы, твоя культура сформироваться, да, это однозначно говорит о том, что мы очень древняя нация. Это для того, чтобы твой рылок, взаимо и понимание, самой древней демократии выработать. Мы очень древние. Даже древнее, чем кто-либо, чтобы такое выработать взаимоотношения. Это еще надо целый этап пройти. Это понятно, но мы Это и точно есть не молодая культура. нация. А? Культура, на культуре Но она объясняется. древняя, кстати, в этом-то весь и прикол, сам объяснить. Например, тех же викингов, даются, но масит культура, еще нации, то есть несколько наций. И туда нас тоже возраскочу. Милори Валла Бела, Шевченко, Ксавора, короче, Туцо, Бог, он тоже объясняет, чтобы нация, культура выработала равноправие, как демократия, это говорит о том, что это очень древнее было, то есть прошло, сквозь времени, короче, этап тысячелетия, чахкая нация выработала вот эти устои. Потому что в духовном худу право сильного, кто сильный, тот прав был. Значит, ты прав. У нас было нису равноправие в обществе. То есть это далеко не всем давалось так же. Вот в чем я хочу еще сказать. Сын киетом было, что он духовный Мадон, главный корта, главные твои приоритеты, ценности. И вот эти приоритеты, ценности, если они стоят у тебя в чеченском мировоззрении от первого до последнего, и имел голубых кровей, если ты принял там корейский облик, ты уже выпал из культурно-ментального кода и приоритета ценностей чеченцев. Это не кровь, это вот это осознанное принятие ценностей. Да, вот, немцоялина, норвежкиялина, садвезолду цера, истории цера, Давай, до спорта. Не, собардеш, ометтят, ногче был бацяче, тавохта гверсон, ивена, нагло, табыдло, як дости, что это двезол быдло, ивена, оскорблять шу, сон кентренер, вот, сон усо, öxazrelok som sedietš aso waqti gubor. عبيش ومتع ونادي مش قنوقش داتي يوخ وبشي سديتش يوخ وتوغي دات نوقش دات عبيش قوطة دين دويا بس كاتش تيلي استات تم بط خلصي ووش عيسو سين например سديو زون ديقي تتعامل از ديل وزو دات سيدلوش تم دعوش قوي مكاسون دوي Кинг сладуа, оскорблять свой адрес не подумай, и сам молит ласюк. Суну куза, тагум соседил воху, затеял намного воху. Цюнхок соседним селенец, аж его тут раскочуин.
извини меня за подробность, ну, капсан раскасан далил. Ну, тем более, при том, в разговорах, я чеченка, мой отец чеченец, Оля. А все, комната, Бог, это твоя жизнь, хай, жизнь, жоп, луж, холил, шу. Но все, например, за себя, эрду, Кич омир мел и дик ялаяца сю ялуряцию, хунде ялуряца, к примеру, сунцаха городу Солах, например, и изут инцахайорю, она не уживется среди наших, ну, менталитет. Орю, она общую, и обратно, да, орю, окей, мне там родятся дочки, там, например, сыновья, инши дочки, ще демократии, санцол, вот, шайн угли ложь там. Я, например, это не переживу, свой инсдин, например, хла. Я в гробу переворачиваться буду, если дают им одуать, или если моя дочь там будет, как говорится, чересчур свободно себя вести. Это я это не Локи, переживу. демократия шайн ло урглилор бардас. Не подменяй понятие. Демократия шайн ло урглилор бардас. Не хажендол, закон дуй Локи, общими усилиями. Давай война армаге. Шурез дуй, дукох бы шурез Локи, буй. Давай так, ахунты аваем. Бартбо, закон соблюдай. Динчан, а кто там в семье, как себя ведет, не наше, не твое, не мое собачье дело. Пусть люди живут так, как считают нужным. Закон главное, Локи, у меня соблюдайте и вопрос все. к тебе тогда. Освободилась за А минуту. ты Он старался этой фикс, девушке помочь там, фикс, освободилась. совет дать этой девушке? Он просто неправильно выразился, как там в Я демократии. старался, Бог, ага. Во-первых, она старше меня, Локи, если на то дело освободила. пошло. Это он неправильно, скорее всего, выразился, потому что из-за вот этого потока пропаганды, там, демократа, я думаю, скорее всего, Локи из-за этого сказал, что там, как в демократии, Штаир будет Не, ладо, да, альтласюк, Ибраим, смотри, с демократией Бог, я просто откровенно сун, целя инсгасхил, замулил свободно, это моя личная жизнь, Оля, с этим отношения заведут, близость, Олю, просто из-за уважения, из-за воспитания, некоторые вещи прямым текстом, все, у меня язык не поворачивается, это сказать. Локи. Брат, ну да, альта, смотри, смысл ладуасу для альта бахадел да алецюк. Например, бохос, например, я, например, поехал, да, встретил там любовь англичанка и тому подобное, бохос, примерно, завел с ней детей, бежди на асунс. Например, солнце ахыло там или там не стало, окей, там завет луджа уж беш, вой ногчи менталитет, халки дела, ого дикту киорду эл, к примеру, босс, поехал в Чечню, еще халки, вот тига, нет, хилвиш, могу чтобы вырасти, к примеру, босс. Я же свой зудриш, босс. Там еще ладно, я это переживу хорошо. Но я и честь моих дочерей, и менталитета подпитать мою, я не смогу еще дню мелду, извини за выражение, какое-нибудь отношение заводить, встречаться, там близость, улицу, на вот это вот, максимально вежливость, и шумщаш, сю и лалур дать, босс. Я не смогу так пережить. Босс, для меня, в моем понимании... Вот хайни глория, Локи, нехчан, дицарец, хайни глория, если ты не сможешь это пережить, следи за своей. Но не Собрделаешь. Вот то, что Локи говорит, я это понимаю. Мы должны популяризировать в нашем обществе, чтобы Арианс, тем более, Митчанар, Африки, например, Бьюзолт, короче, прихил, как бы, ногче вышло. Ama hok Арианца действительно и ногчик антро, ногчи юаялер. Из-за как бы популярных людей, что, но опять-таки, когда в другие ситуации, вот Кригс, например, такой ситуации, он считает, что он справится вот с этим, например. Знакомиться, она его что во время войны там пересекается, короче, Чуэлен, Чуахан, но это там его личная история. И что бьет, он больше, он, например, партизан, не дешишь лил шорис. И, короче, короче, что отношения хилатер, потом терниш рез, тахилапун. И, короче, этот еще был он бит вин тест, короче, он был اشتحر يد им отюка виза дин в итоге, но чуя лечь юхож зуда ухо, короче, как бы послать вин اشتلايس фестен, со ситуация хле.
сохуэлуал, не самой негативности данного вот этого инцидента или данного вот это хочу сказать, кто-то Цаул чун хиетах шесть, эренс шег нормально, шедюзула нохчи лорлур бутам ну это бой цаахум элишех цанге мадей дела ца популярны дуй, вой ну-ка популярны из-за как бы важно дуй из вой кам эренс что держи да цадагата именно нохчи канто нохчи юэлер вот все-таки популяризировать, надеюсь, что садича шолох колох поколение, да, уже все там, цахума дочишь, дадул искать правила, да. Опять-таки же, как правило, было, хотя есть люди, которые могут нормально держать свою, как бы, планку вот эту. В этом я с тобой полностью согласен, Ибраим. Хамел дас, он стендезал, нахчош, стендбехлет, целет, дезал, сентяхе, шаер, нахчоховает лесу. В этом я Вот. согласен. Но если кто-то это не соблюдает, хала, цела, соблюдает, да дез бахчал, не стахивает автоматически. Ты посягаешь на его право. Да. Не знаю, что Az boszabden, dachma belaloki. Boszabden iş çuma tohari nahçı adata çutuğa mekştahsan te çiğş. İş çakiyçol nahçı çun. Çakiyçol boszab taganma toğaz da on la çala abo ştaçu. İş Ну adat так çuva. уже нахчи в мацахулис, а не цел, короче, а что что. Вообще-то общество мухлиеше. In свой олакишт, как в России, я хочу, я свободно хочу, что могу делать. Без как бы буду дубинкши, под контролем. И тогда твое общество, юкай, хилдачу. Твое общество, халку еще, и цуна, шамари, я езиху, шалакантан, шавидели. Не юаришит, галвел хиз, тави езиху, шкантан хилла, юан хилла, да. Но когда мы вот это под русский мир попали, там нашу культуру, вот это, как бы, короче, да, утратила терять. Потому что рэстриш хочу дать, что умные вожи. И поэтому там где-то в конце 80-х, там по 90-е сложился такой образ, что люди должны с дубинками какие-то стоять, короче, как бы голосовые логично соблюдать, да. По факту тебя халку шел юзулуй, он уже четко должен осознавать, в какой культуре он находится, что ему нормально, что ему ненормально. Что бы Нет, с Богом, что te dubinкши яхчмаца бояс. Примерно нахчу волшах киет эренц. Salam dalarts dega qiyachins dega duits эренц, анни нахчи что волшах qiyachmehte a short video huma gin kharuxshunis. Ez momenta basins sadekhen nacha dagote dine hara bosh ishta duitsho itsun mehtena tsauz shoz adin ditsna tsauz хотя бы нахчал duits dalhare уже qiyachki par khirdar ya bog dosais chutu har boga ishta hum tu bog that's. Просто эти до этого бор тому, что ногчи это свод кодекс правил там и тому подобное, да. Просто инсонис, снис, ну не могу и неправильно выразиться, например, босс. Для нас первую обязанность это еще сохранить честь наших потомства, дочерей, да. В первую очередь дочерей, кенты тоже сидится беш. Опять-таки, иду с Бог тоже. Если что уверены, дал элгум, дал этого больше. Ну просто есть такой момент возникает в уровне, когда конвельч, например, когда уже человек за детьми смотреть не может, к примеру. Если это человек, например, подвергся влиянию кич культуры, к примеру, и дубос трепетно, серьезно, даже анохчу зудиалича кичмета ашельч, это тоже серьезная работа. Сундер как-то чё ревниво, чё ревностно относиться до ой, особенно зудриш. Поэтому кентиш галаш хулшу аш кизу диалош хельч. Еще одну майра очью шоли, примерно плюс-минус инс зудриш пополам бу, а в нашем ситуации кентиш кес губу зурял по-любому. Ну, шейна хашум, почему? Так.
как-никак, ой, ногчизу делал, воляду, ногчизу и беж, только волчица может родить волка, а не верблюд. Извиняюсь, бяхма белиш. Büyüsü gelsin. Loki. Viskel. Viskal. Büyüsü gelsin. Maşı doğrusu. Taşı kodoş. El megidun. Dela. Ve nokçiş. Табол ногчиш. О, вы там-то, как тебе сказать, ну сейчас некоторые меня осудят, чересчур значимый, например, масала баас, хавьюцуруй, вы там древние, мы там древние, мы такие, мы сякие, там ингуши говорят, что мы еще древнее, там 45 тысяч лет. От того, что мы древние, не древние, от того, что у нас гилкш, не гилкш там, да, между гилкш войнук аду, что войнук аду лилш. أما ناخنا قيش قامنا شن حقلق سئيش حزرевность сئيش. Так в современном мире мы живем, людям нужна твоя современность. То есть современность в каком плане? Поймите меня правильно. Например, развитие там, технологий, там, развитие городов, там, инфраструктуры и так далее, и так далее. Так путешествие по миру я сегодня вижу много. Я еще раз, я убедился это несколько лет назад, еще раз я убеждаю, что не зависит твое состояние от твоей древности, от того, что у тебя гилкш. Хил, хагилкш, ханохчу, примерно, масаладу. Нахен плевать, только англичаншен, американшен, французшен, норвегшен, кейчарн, немцошен, любой чин. Им по барабану, ты такой, сякой, древний, не древний. Цан беда, что я со многими встречался, со многими до сих пор работаю. Главное твое отношение, человеческое отношение. А гилкш, да, амел, да, свой ногчик амду, ой, обособленно, гилкш, гулкш, ой, отдельно, цацуманш, ой, ушларо диез, дакиха диез, амел, да, судьяхну. Ой, ал, о, Месопотамия, хадяш кандуэ, ой, нух поймара хадуэль дуэ, ой, уч дуэ, ал. Жуктиш, дахатиш, жуктиш, духшу дуэн. Мы самые древние, и никто здесь в этом мире никого не оставил. Мы самые древние, Аллахса. Кто прав? Так кто прав тогда? И кто умнее? А кто умнее сегодня выигрывает? Тот, кто умнее, а не тот, кто древнее и так далее. Хил дönüş derler sonra nokçista derler. Древность сейчас, я чечен, я мусульманин дön. Üyüş ders нахен, верзан, окмаду, верзан. Будь наравне с ними дön. Они тебя будут уважать и даже будут некоторые места тебя возвышать. И что то, что вы гилкш дадоулар, когда амел дас, я еще раз подтверждаю, лародиез, харсавек, сацувиез, юаларуез, кантларуез. Но сегодня это неизбежность, это неизбежность. Сонта лично хаксун, зуддун, арбош мари, сирийцаш, сирий чарга, хаксун, немцаш, французы, хаксун. Мой зудли мари, есть, это неизбежность. Да, мы виноваты. Например, я родитель, да, как и вы многие. Мы все виноваты в какой-то мере. Мы должны валару диез, вилкшлару диез, гулкшлару, дица диез, камелда диез, цасин кирам, цавоша, гулам болушан, гулдал диез, антио дагойта диез, юха дадиеш дуэ. Вой кахик диез, сутях, вой гилкшлару, кахик диеш дуэ. Amma это неизбежность. Как муху дейца, это неизбежность. Милер охчу, немка зудюш хилла, норвежка хилла, элла, хатик ант на ос, во хума дастун хан, нахам хабаш дейцун дуэн, вот алвину, хейчан айнюй, шей хабаш дейцун, хили нахик бутайра дуэн, цахили худа дуэн, дахум дастун, иштуке дюня дуэн, хил вой нахах,
цахилш конхи цахилш дадиош суки дунеду хил цен нохчу бос кавычка дун цен нохчу там без разницы в кавычках не без кавычек дун хил да на нохчу долш о дун ой дицах дун о чистокровный дуой бос хил цаля нахцахилш бюхумшхуш дун нахн зулми болш нахлах венюк а то что хатить эндуит и виш дуй иш ду цаля хавелу цаля давелу والله سون مسخيت سرودع тайпан токман сун хош هم داس مثلا некоторые меня сейчас будут обвинять хотя ишду шайн лог алду amma сабаду гылк лилу диз гылк хыла диз гой гылк хазаду гылк дикаду amma ساتيت اندو سات يقعدون ساعه نوختي غاز تخلي ورس تخلي خيل غاز نسرح دون غوي حواكم بزودر دون سار زودر خل سار اون خيقي وش امشي شيء كوستوش واحد شيء سنور دعلوش شغدو البيرش مدو وين يقعدون سيرنانو غاز يبولشتو تندلا ويخ دو ويلرو ديشتو هرمو دا والله ناني الله دون شيء غلق دعدوش كركر قودوش دون из поколения газ ишндейна да قودوش ودليل ديشتو الخيتقسون иш то древний уй вати уй иш дойдати бошцы мы должны идти в ногу со временем, идти в будущее, в мир, соблюдать свои традиции. Асмабахари, Тохор, Германия, Волш, несколько лет назад я прочитал рекламу, видел везде, да то. Традиции, инновации. Реклама была Volkswagen, машина не рдует, машина рекламирует. И у них там лозунг был традиции, инновации. Мы должны свои традиции вводить в инновации, а не инновации в наши традиции. Амин. Все самое алитла. Да, алитла, брат, халмагитла. Сусуала, что абог, нисту я, цануман спорит, да умадат. Но чересчур идеализируют, да это тоже плохо. Примерно голова, что мы должны знать свое прошлое, изучать твои мухала по полной программе, да. И в современном мире, да, войдить уж, да, амаборсати, со древнего, да, это ничего не дает. Но надо опять-таки это знать. И во-вторых, сплоченных людей. Например, те же евреи, армяне. Армяне, извини за выражение, они красавчики. Сколько на моем опыте я их знаю. Тига ашбу гоши подтягивают, баш гоши, вот на годяжи гона косидеш. И что дикрду вой, например, хонох чувой хавула на кос, или соучи хавула болватер, или там поддержка. Тогда мы сможем в этом современном мире выжить, если вы гоши действительно там сплоченность хыла. Именно любовь к своим. В этом нет ничего плохого. Шабиш мабу, все любят свою нацию идеализировать. Шайгар хли, вош хли, это норма. А в любой нации, посмотри, те же немцев, я вот недавно смотрел их, они тоже рассказывают о каком-то у них там был дворянин, Мюшбер, Лахскнехтов каких-то там он организовал, меня один буш. То есть это нормально. В меру, да, не спорю. Но сплоченным надо быть, а не как. Дуй хаджумадуй, ассаляму алейкум, дедик хуйла хаджумадуй, оли сразу давоч. Да, мы не выживем, тогда да. Кенти, доллаш, кенти. Антон, может, нис хацака хланек, и охча дүйчлеге из-за кыйч эмнешен навязывать дарбохш, иш дүйч, да, из-за хоча олшлеге, вошлах. وين يقع لردر بوخك دو قيتشان نوازوه تم وي إلا بلا ديردات دي لورا تانا نخشي ووتشا نخشي همان إعاقين نخشي ليلو غارتشنغا سبروستا نبرياز قلت أدمن ديك دوي تردوه ساليتي ميريت سدير سونتا لا نخشي ووتشا نخشي هم حقلة إليلو غارت سوندا يلا وي هما تانا دين ونوازوت داش قيش قوم شوقي دان عش دلا حوي سون خاول وا تا نوخشي لونسليل دوش بوش قيشر دما بيش ووشلا وين يوقع إشت ليليش بقى آخر در بوش إدو قوي دوشتك دونيس باخا ويهم وين إيش ناخن زي إيش ويريقش وينوخشي دو إيش وين إيش قيش ويهم نشلقش انت
Темя свой тхоус тема шишани или нохчи ял тем юй юмш пока ой мерш цаль ой гнислур дол шумш датуш а ой мерш цалит ой лялуяш дег шишани до قيتش نو يوجا ويمارش دول شول يا دانيسلو دول شوم دتون ديل توستيما وي ايو وي غلاوني اوغور سينغاتامبل راسي باتشالق دايال شول يا شلو ديغا ايشيشاني سينغاتامبل وي دون اي توس ايتيميو تو يا شين هي تاغو دوتش ديسترش ديكردر Remarquei, и Антон, Элек Даришт, действительно, нельзя возгордиться своей нацией, конечно, принижать их умвайт чересчур в нездоровой форме, и далее, то, конечно, он абсолютно на 100% прав их критиковать. Но я не вижу вот фаз и качдать, что мы возгордились, потому что вы вообще вам уважаете шпацак, 90% у нас превратились в ваххабистов, а ваххабисты, они уважают только все арабское, мусульманское. Никакие чеченское оно не уважает. То есть вы и проблемы, с которой Антон борется. Да, там какой-то человек на бытовом уровне, разговор, но как там, как какая-то общность, у нас все святое в другом месте, на чужом языке, в чужой истории, в чужой фольклоре, в чужом одежде, во всем чужом. Как это нас можно обвинить, что собой гордиться, что это не работает так. То есть вы вот фразу, где мы убрали все чужое из нашего народа и сели гордиться, дубош. Вот в этом случае, да, Антон совершенно прав был, что гордиться, где там научный какой-то прорыв, экономику наладить, хотя бы чистые, ухоженные, не знаю, за города и дома поставьте. В данном случае мы народ, который больше всего себя не уважает, значит, мы все отдали. У нас что, свои имена? Нет, у нас не свои имена. Что, значит, мы не уважаем свои имена. Значит, Антон не прав, говоря, что мы себя уважаем слишком. Где мы с чужими именами можем себя... Мы нас даже приветствие чужое превратилось. Мы свое приветствие не уважаем. Где у нас святая земля? У нас на родине что-то? Нет. То есть мы и свою родину, свою землю не уважаем. И так список можно продолжать до утра. То есть вы проблемы, что наоборот нам этого не хватает сейчас. То есть нам, как какой-то команде, играющей в баскетбол, наоборот, нас надо еще больше заряжать. Нам этого не хватает. Что самую душу, вы их сейчас побьете, выиграете, мотивировать дадите, что хуй. Они говорят, что, что вообще, мусульмане, что еще окончательно, опустим руки, То есть и критик, в чье время хирюкой, наверное, но в данном случае я не вижу, что она полезна нам. В данном случае, как амбаун, там, конечно, я тоже кого-то там встречу, мар и рабайтан, и собой гордиться, ты не слышал, в последнее время солнца не слышишь, правда? Но Тахирбух, наверное, тоже, знаете, такой-то нах, и в этом случае он был бы прав. Но пока, как народ, мы в очень униженном, очень неуважающем себя состоянии. Шишаниш, бухой, короче. Марша муж дехил, ежели Тесла алхалах элчкан وقانون ألشن هم دي أن صدق زم زدري بالبو زدري ترتلو بوش إذا يخش سونس دادا هندول بيركير قل ديردو نوغر ديردو بوشن إدرس وي زدري أربوش سنس هدال دوي
درگ ما قطرة ديخي عشو دالو يوم شتات ويزود يالي يزود ميليو عيالي عم برقت يا ميليو يق خان يول تيجا حويزيش إيش ريز دولش دت إقاتشلا تيك خان يول ووشي دويش إيتا دو ووشي لر إيش أي أزدل آغوش تنقر أزدل دو دات تنقوش يقع دول غلقن إريزي الله إيشو داخر تعنقي شول داخر دلا وتمن أويل إيش أي دوزل همنا أويل إيش ما يالي أقيالو إزود أقي حقيل قشطة بس داخرنا إريزا يوش يأش يحقيل قاياهي شول ودعوالشي شاريزا يوش يول غلقا إبيش قيادش إشتاقيوحتو إيوي خليل إيوي شير خليل إي أعتيالين خليل إي عقلق حاجة عقلق تاني يوخش ريزا خليلا أقيوي ريزا يوش ريز شيغل قايولش قوسمش بي بوهرا دير دو بوش خير دول ومدو اشتسيوي أق طول على خوي هم كاتش ستوس بوشنا إدو إجوب كاتش وي ستوس كاتش نجا إريز يلا غلقة ياخ نخشو شنسي نخشي ياتا إشتا ترلوي تنخ نخشي زودا خلي إشتا لديوش تو إهم هاي نخشي يلا هاي ثمنا أتويو هنا إلش هور داس شي غلقة قوبش دو يشي يو داس ناس شي غلقة قيشي هنا إلش شاسن دول قيش شيخشي إي أتشا إشتغل قالي ليش دول هم تحيات يقوسم شغلهم تداليت برت خليت تاري إدو تا أقا أنتوهن ألشن دراسة إذا دوخشم دو وي كروشتيس يشتاتون عغيترا وي دا إمنا هنس وين قش ما دو دا أزدل مخبو دا أزدل نخبو دا جستان شعبرش تان قطر حاجة تا قطر تا مرالني أولقتون تا وي لورات مدر دوعن شتغدير دوقشون قدا وداتشون بوش تا مرالني إش حستا دش ما ديك دوقشو شودو ديك بوش سان إش تديس ديس تخديك دو شو إش شو دو بوش دو دير ويقع توشون دات إش ديتر ما قدقشو حاجة أصغازقش إش قدالا دولا متك بي نقشو هنت إغاسقي هلك خلا دهم ما دوش ديش دقشو ملوتر وشون حلق بوش ما قدقشو بوش إش مرالني براكتيكيات وبراكتيكا وبراكتيجسكي ودا شغر شويل مغاي ويخوخل وين بيختوس وي حرشة دو وين دوق بوق بال وين إي قولخ چندل جوب دو آلغر تو إيس بورجي ويزدري بوشادو ويتاندينا شندينا وشقيتي أربش سنسياليو زود ويزود يالي يق خز خانيولش خز ووشي دوزود خانيولي توي تاندشتا چقدور شمالاتي اشتغل أرسون ويلي on their Israel. السلام عليكم بريسكي مسيري سلام ماشال بمساقة هلا بولا تو نيسلي هو تو نيسلك با اتتوها العلاقة اندوش تخن ارينس دوه نو ويقل كدو ووشخ تيشم باين هون سير ارمو بلا جرج بلا اتيا بريتيا ووشقه شين تا ووشقيت متيكي تا إش نسل وحوشقوش دوي تاقد أخيتش كيخت تخيلتك دحش تاقهم يوش تخيلتك خز نيخسن سسترني حش ديك عشريوش تخي حارم همانش ليوش بوش نفاكت شو شينو اوز بيزمش بطر بديش كأي وينو تيشم باي إنقر باي دعدول دولره
это где-то, наверное, с 2005 санхигду جحر قوس حقيقة شاش ووشق تليفون شوش مصر مش دعوة شيء ووشق جيرجلو لا شو حدوش درر نو إيش تسع مود تخن وي دقر دق دوغلوش دق داعش وي قصودي شو مداتي وي دق دوق وي ديستويترنا دق ادعديتشي وي نو خل وي قوزع بشتخل وي نسبة البول بيش بروس تسليدم حتحبركن وي بشت بوخوش يوقي يوقي بشوي نخش بو اشتخن وجي نخش خيش حتيوين شون تيشن بوش اتون تديقنير بيتو ادوي قلدالك دعوة خوانج همان شلو خوان لوي يتاح تبيت شار يقبض آريان تبيت تعندش زي دوتشا هم دو قال يستيسبنا تهان زام هوردن خيطلا شو آريان تقوز قوش تنبول تهان سيخيوت شو زام خيطق نغيرنا قلش خيلشي دلاح موخا دلاح ناخ موح عشبو قامنش موح عشلو قوز آريان شان تيرشان تقو تيروالك أو предателю деказу ерду бос сикла чудыч садауш ду кус хаиен башт хил бел хабеч агасқиш атар ишт апитемштеш кузлилош агуманш ду تايتقسار مهتي كون ساووشخ قيش حلق جحر خزديخسن لوزرش دش دودالوش او مارز عارق او جينر حتي وغي لعوغي كنت أجي باش حارم دوي يردوي بوش اللوزر شلات دش اللوزر جي سيق إرمي تريش ووشخ موه ليش دو زود بار كانت وسيق إرم تقح بيش خواري بلخح بيزر ويتأحدوش ات ووشخ حاق در هور يوشتع جرجر سكخور قزع أجي اشت مداتي معني دعسقيس وكمباكت نتبت سار ويتعن ووش قيت او داق ازل يوانت ايينك دوي تخن بوالخ اشت بوالخ بحنش لقوة ديسنك دوي قوة كرا هما دات بحنش دعليو ديت انيت ميوتو دال مؤلاق قالم دايل دا حيتشي دعال هم خدوق بحنش ليلي نير اشت اولوكسا دايريس خيل ويلا شونسو ويستخلنا جردر لا أباك صون إذا وخير دلار هدو يالخيت تانا تقل جورت قوين يقع تخل دلهم شيتشيالو شيتشين مجينو يالو ميخش يالو مجين دوي هر دوي بوخش دلهم نو وين يقع تان ليشدينا هجرجر ونش خير دينا وش شو يشول شوات داك أنت شو يشول شوات يسلي شو عواتا شيتش يولشي شو يشول شواستانا وي قوما نوقعها كيرتي على نص سنة تن سيد قويتش يسلي أدم دلاحة مروة شخويلة ميرشي شخويلة تيبان تقويلة شي سأتق وواش صدع دلا أسكي بارو لرد نواي وي نوقع دلهمش وي نوقع تو عندل شيتي على مكش دوي إدوي بوخش دلهم نو خير دي نواي شادكي تان يرجر لو خير دي نواي شوخش دوي كوارت أي إن no daisa hash kwarta in bog dus dais haja da ji shocha tuani on nis do wola tak sanda fort dal tan mit wache no rasio verzin erwalwi shwa maximum tuani ha etson no khair dena el etson isanini ماشي ناخدو از بعضو از دو از وين مستح تخيط از تلو تديتروي ألش داج دقز خيطق هم ليو شو ألش هم دقدينا ألش نو تهان إيش قوانا حاله ليلي نقوي بصر دي دات وبشي هنت من دات إيه تدول دات دا عايش بوش هم شاها وين نخش من تلتيت زلو دات بوش وين
شيء поколение دعما يلي قان لم уже цути да нислака за богштек дуй тахан шиче тахан схеттич любой он за игур бусов дидич беш вахошна هم خеттش او از وی دات اتونت یازنا دات وی عادش ازی اشت قرانت دات هم حقلش دات ali او نو از اقد علی وش تخرج بوسو بات ali حولير اتر مش بوش عبدولاكش داخش ليودي اتندق ليودي ديتا جاش بوسو دي ليودي بوش ما همش ما ديت اتونتي دوغ ما دوی هونت دل اوزم تاتنا خش دو جاش ليوش دلات اتندق ليودي ديتا حشش بوسو بو بوش همش ما ديت بوش همانش خزق صور از уже قاستلش تخرج ويتان اول سونم تخا از естественно тахан وي بكلي نش تحر وي كيجي باش اتار قيتش قوي ونخش غلق عادة الدق دوغشق постепенно مخلي اخوشتك تير программ сразу اتانشرح يشماياتي 10-50 лет уже цути долго هاستا وقوديتر انتي-террор или чуть-чуть самололш хады дерека доқаз Магомедович бош иш данислык буквойс этим шиеци қиек лақар хуат вой از دم دوه تاجم هم دولش دوه каждый چون تخاسون لازم تي چوح دوقوه سيرنو نوتانا دعوهج شا اشتلقر خيتش ارمي يلا هو يلا اخي لقز نو تخيلس وندك دو قنص خيل سو ارمي او سو اسقو يلا ميل يلا تعميسكو خيتش اتون داجه اتون نيت سبايتش اشتلقوه نخجه وندك دو او مشخيله نو تخنا اشتعسرنا وين يقيء داجة دالقة وانت شا تعلقر شا سن نخش خيج تاجيم شي سو هم تعدوينا وتعنيستك وجه شا تعلقر خيج دوي اهو منش يقيء دالة او شد خل زام يقير وانت تنهلر ولي وديس خود ديس يز ويت داتو أرينت إيش تعسقي سندوه ميلدك سخرنيت تاع программш ويتاع هم دا دوش دات بكا единственное إيش أقوتو داديش دوش غيرتلا شو ودينا إليلو ديتا خوشك ديتا دوش إليلو أديسنا ويكرا عرب الويتات بامبا هما دا أتوش باتا إيش دوقوك ديسنك بانش دوقوك ديسنك تعي بيركة ايوه أباك ما شاء الله دوقير حخزز دوين وما دوي ما شاء الله أنتون ديك الحمد لله حديك خنير هايو واز ما شاء الله تات موش اوكش نيس تو درجة نيس با اشتن وي تان تريش بيشن تان تفشل تحش تام قيال شرا هتي عبد المالك سفيا مفيا و خوشور شير خيجو اشتن ترش بيري بيشي اما سچو بو خودو كوسيت ياسوس دا وي ويشي بيش يشي بيش كيشير دون عبد المالك سفيا وانا قويتك تاعترش دون وإز ووجدون وتعت والله أسبا وانا قتيش ياس تحتك تيركتون والله ما دوخكم ده حوين ويلين والبردون عبد المالك الدعوة الله حينين يلو سفيا الدعوة الله والله يرم ما دوخكم ده ويتقلش كل يا أخي يز ويتقلش ويشير تقلش دون ويدايخل بو طبعا دق فاميلي شو دون بوصل بو يوتشا ويشت وينخشي شيرت أرشتون شيرت أر حيوش فاميلي شوي أش حكى لي أخي يزوي تلشتول بيرنا إتلي يزوي يحخي ساعتكم دات أفرادي بيت استخيت وين استع ده حاجات إتلي سموخ جوار ها ير
ишт масала сунцахан масал модалу дон дела сафамили готтур шир цера хая лукса сафамили готтур шир юкса саек дон أصلي له شو فاميلي أنتون شجورة بجوز أيون قولي له كنا سناغوست ورقي во кино ишт психопат Яра хотел ездить обязательно. ой ас бош хази телез шук ошда она сенди сам галма вела сюда ицелиш тиркиез вой церш келях езвой ош до арабский церш ош бусул дент идала махили малик шхла абдул малик шхла амина шхла Хадижа шхла они даже до исламского периода эти имена были. Перевод остается такой же, но по каким-то причинам, я сейчас не буду это судить, эти перешли имена в ислам и переделали на свой исламский лад. Хамза, Киек, Масани, Шохты, Ой, уж зим-зима, уж юлить езвой. Ишт элх есу. Шолоха, духу нах бутан, иностранный граждан болш масала нохчи ба асхаютру нохчи шей паспорт слушаем ба о мосу ба он шолшт хил астхай герга шарса амалдиш европа волучана дела иште хай фамили хис езера шинги қанге элас сей герга шарга сен бö шарга бак нах бон ху шари бөл нах бон хун хичуш иште дик мадубах وحفاميل إبراهيم وأحمد محمد وأحمد دون он хасхити баасту уже на повышенных тонах сей близкий гергер шел бакка на боже а худи хума дать ишта гулкилак фамилия Хильчи Ахмадов Ибрагимов там Сулейманов там я не знаю еще какие ах асбахажа хаверзан баст ты разве не хочешь возвращаться к своим истокам как-то я не знаю как-то уже хажа он ахаре яхтахетум бас французский немцы англичан он харе яхтах они не носят ба чужие фамилии а ты носишь Иванов Петров Сидоров какой тебе Иван дал русский Иван тебе фамилию дал в паспорте так и ты пишешь ее хуя ишта дама есть антибалхамау я балхамаю ишмаду возьмаду тавала бас Адолеш делаешь нахиот снар давис делаешь паспорт, маспорт, это беларс хитс дön. Валлах юз керак дön моментальным дön. Ху ахш аделла дön. Хотя бы А? Мою. Он хубеду с этим мухойла. С ёлшу комет легчекон. Нахан өзө что. Ишт хумду ака цундайла ше эрт болчу иза хиси ва жимжим вайгар хор мушигар зацадул дай цуна гулқи долш дастон ишт адо цаха чали блогерс хуйш асдон да нохти маткел бокс хумар ду цалилос дикума ду амал даст хас хумар ду дикума ду تا كوزين وارش جاه نجا تا اندو حسن باشگاه عبد الباقی باشگاه جو دیک نخچی ماست بیشتر کلا باختن دیک توش دیک تو اما یخ وی داویلی چی وی تمشي دولش تا یوش چل پچالکی تخیلش دون خونش کی خطا ایشکولی عید لها ميتشها بلنيتي دون قيچنا ومرت كيختشتان دو اورم دون وبيش تخلشي ويشت ودعوة ترى بلوجش دات امال داس تخلش ديش ياستن بلوجش دي قلت لتال اما تنخا اسنوات نخز بوخ بولوش تنخا نخچ مرت خيربات الخير تقصون اشتون الشي его нужно внедрять во все отрасли, во все, не просто так от блогерской деятельности доносить его, но массана хилбиш букадуан. Сундайла ишт хундоштук ишт хурдараксу алгаш баркал дерес. Маршал душу бежери махкой. Нет Бога. Маршал душу начинается. Постепенно все делается. Вирус постепенно работает. То есть все действует на то, чтобы вещи находились не на своих местах.
когда вещи находятся не на своих местах, высокое напряжение противопоказано, короткое замыкание. Это во всех, это без философии, прямой смысл еще. Это везде. Постепенно вот так все делают. И в результате закончилось тем, что ногти всегда были бритые. Вообще волос не было ни на голове, ни на лице. А если были, то усы. А все закончилось тем, что усов нет и большая борода. Воин с бородой, комедийный умады. То есть это специально делается. Это психотехнически, это глубинная манипуляция. Но вы лучше меня разбираетесь. Вообще, ибо все великолепно. Имен надо, между прочим, модерировать. Иммунитет должен, кстати, если вы осознали, что нас атакуют вирусно, инфекция вирусная, не бактериальная, а вирусная, если вы это осознали, следующие имена, да будут чеченские, но лучше там римские какие-нибудь, греческие. Еще я горю. Чего я горю? Евреи были притеснены 2000 лет. Почему они не решили изменить свою сущность, как и чеченцы? Геракл, дикоцехицу. Пример. Бороду они носят, молятся они также именно еврейские. Почему они не ищут оправдания, а дальше настаивают? Ну, это же их культура, борода, бакенбарды. Но их изгнали, их избили, их убили, их территорию забрали, их разбросили. Все равно, почему идеологию он царь пустить? Почему они не изменили ни имена, ни бороду, ни цвет кожи, ни фасон жизни? Почему они все равно настаивали на своем? Потому что они Тахан, вай ду ишт изгнание, ду лилш. Ишт да муладанистак ду кое. Цар бацадиния тахун твой до чметтегет моссу он дагиен ациехкан государство, город, цагород, попарен твой должду, да мула иштан аур уже данис, он халку еще жим поколений, царно интерес хигу канлам дала шей история элду, цар данис лгду эдвак ойруса дал нис дал ишт. И догуэли юсон вахтизар. Чего да сопрождать? Не, абба, хацакитер содин хатаран. Он говорит, почему? Бусурнаха, кереснаха, масара хиза беш, изгнят баш, гитлерс, масара, ша мажда хади, херди, дин малилди, важ малилди, шейцер, храм разрушить, на шадах, я идентичность на царь, я фасон жизни, я фасон одеваться, я бороду стричь, я шай перюк стоит на царь, я шаш ашбал метиш, шай чурт иношчур, хум стоит на царь, ша мелдаг, ша модербисна, ногчище хуцатайна. Имадуи, свободнее-то все вам, сам минутан свободилась, обакс-то вообще не по теме, лачем пела. Хажа, и юг-то будет, культура, я хотел, вот, мне интересно, это у них религиозно, ду я муду, и мажда, я готин, мекдадеш, ну, чун, буквойлума, езя. Тер мекдадеш, мажда. Любой язык ты чунты хатме гордохон. Цер даже мешлилер, да, по бокам ех. Свободен. Юх, хаку сарю асыл, то так просто витер. И царь лелушел, и религиозно хуили царь, культурный дух в любом случае, потому что царь религии, культуры, как бы, религии царь шай ома, ну, ах, и царь хум дать, наоборот, и шай хуман дать, чах мабыло, шиларадин. А нох чишн сразу хакуишна изет, воинца на перекинут тин мадуиз, как бы и дух учу адуичек. Потому что вай лели не учу. Хазин, свободнее кефир, а делдал вопрос содикая таун. А Бог, они религиозные, но тем не менее они добились государства Бог. Почему вы он мешает до религии, и Элла чуя?
هجلا أبرز لنا قد شخصا أخسع على دي خلاص تامو بوصوبنا بيحكي بوي عربوي بيحكي بوي مجلي اللي بدو ترشخيتي زي شوارتهم نيمنا وقتنا رازنا фасон. Ну, проблем, что хорнчем. Жиктиш по сегодняшний день с того времени цахум хитсахит, знаешь, акицатуахна, дасадехнацар. Почему мы должны что-то или на кого-то перекидывать стрелки и строить из себя каких-то там запехов, штамишек, которые Понятно, что халвы сразу каяхта богчуна. Вот тогда хорошо. Покажи мне хоть одно видео, хоть одно случай или любой цаунгай что YouTube есть, интернет не есть, музыка. целодуга хайкца даду чунгвал целодуга хотин сaqiyat шват цар от шей религии дух от шей вол делуй дух цар цанат ом бин я цани квашт бяхкын я цани лазуат кайкын шей религии дух ради религии ради бога дон буя цана метк عشان هند تستوي видео дает, что ради своего храма царь Дюня вахтали нахта галеждина. Да, очень из-за жара. С того времени, как бабилонцы разрушили храм, по сегодняшний день Дюня там может жметь чатом бехнаться, чтобы злато завоевать ради Бога, ради религии, ради своей, ну, высокий статус еврейского имени. Хажа Кефир, Хажа Хазян Кефир. Аба, почему они не поменяли имена? Ты посмотри, фактически во всех властях, Москва, Хавьетиловой, Нью-Йорк. Подождите, хоть темы на тему прыгать, надо еще какой-нибудь Элдл, Гундуй, за храм, за Вавилон. И конспирологические теории, ючел, цанна место выговаривать. Я швейцар, ты накинуть все, что угодно можешь. Но у нас есть свобода, и стелла свободится. Алло, Хьюстон, Даллас, пойдем. Амел Бешана, юка Макрисну, это заблокировать его. Тебя сейчас спросил, Мурад, ты конспирологическую теорию заговоров всемирную тысячелетиями высказал здесь. Но у нас есть другие факты, когда будулаки под криком «Аллах Акбар», под крики «Аллах Акбар», под крики «Установим халифат, шариат во всем мире», действуют, отрубают головы, взрывают гражданское население, мирных там и так далее. Ты такое где-нибудь видел? Видицам ханлук дуется до хунадинак, онунак, что на инопланетян, что беш дуется хунадинак, ну, хуйок дуется факт чмой, вот то, что люди с именем Бога взрывать беши за свою религию, там, за свою этот, ханна гинею, хагайк мехтегюя. Ook zo al homsel, zo werkt gebarsten. Ik wil leert echt naar. Хай цахум хакар доем свободец, хакар дой, дуич так хочу кваса, просто так болтать можно сколько угодно, знаешь. Сасан новости хожу каждый день. Национальной религии ацельсан и Аллах. Там, где Вы говорите ни о чем. Смотри, нахчалок, баджларе угла, слушайте, 3 секунды. Вопрос. Почему мы должны менять какую-то сущность, пока другие за пару тысяч лет это не сделали? Почему мы на это должны идти? Кефир, как-то сорвались минуту. У нас нету своей... Часов не теряем. Вы неправильно его вопрос вообще не в ту степь повели. Мурад Бога и законный вопрос, да, но это тоже не по теме, на которую он вообще не ответил. Всемирный заговор шиитин слиться дыху. Когда у тебя будет ссылки показать, что евреи за Бога Яхве убивают, взрывают людей, отрывают им голову и так далее, пожалуйста, в студию придешь. Этот вопрос закрыт. А то, что свободнее, а то, что ты говоришь, что жукты, короче, за все это время своей культуре, короче, не изменили, эти же бакенбарды остались у них, эти же бороды, это же там язык и так далее. То из мадухуек дуютсук, они-то не изменили, а ты изменил, ты перешел на будулачество уже, понимаешь, из дуис.
Наоборот, вой дуй хуяч, вой гунцелареш, вой культур. А с каких пор маж определяет на будулачество или не на будулачество? Ты куда велши? Ты же его из-за будулайчества эту маж носишь, а не из-за того, что شو حقهم هم دو يليلو شو погоди, حقهم هم دو يليلو шмая цайс. Ты из-за того, что будулайчество это ее носишь, из-за тебя. Sen kız yetmeli la kasi. So budulay uta. ينسمني Ну, хотя у нас 95% носят ее из-за будулайчества. Ну, ган, это abo это кстати, так факт. Ама аллар ليلوش ناخ بوخ خزون كفير обязательно до мажлиля бош лилош нах бух инзари до койнука ماجياتر زودا يبقى ليلو شو قدوك بوچارا شوندي سيسا Аж на вопрос ответ, салон, давай. в сущности, меня те был шуку чуавой ночишь. О. Беру. Послушайте. Нашел, журнал. Маша. Тебе шей бош, ночи долча, дадол бош, буду экшил бош. Ну, а можно пафосно ответ? Конкретно хозяйка. Масана таиш ответ, Мичадо. كيفير وين مشات داشدلهم هدوي شي كوارت включить бендахц вслепую следовать дашдой шалил вашдалхуман и дохой мешат дашды ату харбо дайте ему ответить ладно да стандарт дина изернишка кенте до Сирия дабан вабех кой тан وينوق أخل بيش بقش вслепую да та шибай хабел шат дашдалхум Иду кое мешает. Шесть вам выстрелитесь. Ой, я ему хочу сказать, еврей шейдин были ложь. А вы арбойдин ли ложь? Вы цер церштеется. Вы цер духартеется почти. Арбош цеец нохчи, цхан нохчи чон цити. А нохчи духар. Хон эхцагит, хон эхцагит, арбой цити лам. Хочу мелог ли ложь хоч. حد إخويش تعربوات أحد سيرا ويشوا هون اعتقد смысле اعتقد ханок дувар навязывал как евреи всему миру навязали свои имена с арабами вместе ты бы навязывал хо дик хона валаря дик тахай хо яларя хайдай хавордей хо хайцерш нахант иахерт вор хайдик улгойч أجل أتعامل سنخشتي لوم يشون سنخشتي بورز يشون ياش إشتلي الروح حقونا والحاري أنيخت إرش وين تيخ كتغيرش Сацахет нового бола. А ночью церковь придумать, давай 5 минут, хранёт. Придумать. Тысячи миллионов, зачем придумывать? وشايوچا ليلو شو كتان ها تكثير ده شو قويتان Зелчан, так я едешь, лил шмадушу, дуладал. وتغن Сайк Антон, керавал, ахшодал, Сайк Антият, молбо, петухан, ты вахат, что цахкатаями. Ой, бусил кельцеме граш, а я ла, бусил цейхун, ногчи цейхук антиэлч. Арагал, а варсун, вообще кацхана молан, ты ваханваться, я гурават. Вот агент семит ши. Сам семит, более. Жикты бусил без каких пор шидуатау. كيفير حاسوش نستيو حاسوش نستيو خيتيش реально ديو نوخчуж на Сам патлор цершбан. Вай халх Мухаммад олар вай Мухаммад Хамза олар вай Хамза. Hens хисло что hens Мухаммад ол Хамза ол типа оригинальный аргумент алиес был церш. Одновременно als арбойша Инжуктише церш юмасала Ильяс. Арбумата Ильяс са значение яц. Джуктимата Элайджаю садель яху борду. Мадин чичня компания создата езой.
ثاني زرش خيط سميك وين خيط سميك Видишь, يغاتي بوس многие щин секунда, в накаленных обстановках конструктивной вот у нас инициатива еще в таких накаленных обстановках мадеиш выступать. Чего ведут на посмешить, смех и грех. Смотрите, я вам кое-что ликбез хотел провести, но вы-то лучше меня это знаете. Напомните, освежите вашу память. Ментос фреш. Евреи 1000 лет прошли эту эволюцию. У нас нет, им повезло. У них там, у нас ни у кого нету такого времени. Сейчас индустриальная революция очередная происходит. Во-вторых, Нохчи, Хади, Мухни в ретроспективе. Верди, посмотри, кем ты был. Ичкерийские видео, архив посмотри. Черно-белые фотографии посмотри. Своих документы посмотри. Фото. 100% документ. Мои фото, видео. Посмотри, кем ты был. Неужели нельзя в обратном ходе времени даже животное умнее становится? Там двойная ошибка. Нохчи слушай, а униформ лело шуя хатаган. Лично каждый день. Мяс лело шуя. Ой, гигиена. То есть, ты что Бада говоришь? шавола жикте табаки парт бенил сан Нет, цатеми куча дайвеч. 100% бат адуч да ломшлело шавега Джонни Монни уйштавала. Я жикте, что Джонни Монни. Например, тебя насквозь видно, а мелдиш торгундич, что шедер густон, да мы их, что прокидыш. Не, что куча нохчи униформ лело шмасагу куча. Теперь, выстрелитесь, Халдала. Например, он вопрос задал, вот этот человек, дайте ему ответить, здесь раскидываться дальше. Лилу шву униформ лилу, мероприятие умоюлшена лилу. Униформ лила. Окей, мероприятие, чеченские лила. А в мне мероприятие лила. Современный, повседневный, современный одежда лил, тахан дуненча лил. Современный человек, современный человек. Зудыш мне современный. Рездуешь сума. Целил, я зудри нахчой был, шейн лочо лил, шейн целочо, целил. Голубой, хайнла, охила, вагума цаба. Зачем юбки льнется, голубой хорошо. أنت سقط داش ورا دقوة проблем нету демократ. حالين دول تدلوشون شي حالين سقط داش بيقر ديون يلي على طوتك يا مباشرات قيم هاي تبودش دكتور كادش بابو اشوا با شتي حدا غير شو شاده القناه تدار وغير اقتلوش خاطر احين وشلون اي حلوان جوب نقطة اونيفورم لي شالي لوجين واي هاي عربة اونيفورم دي واش داليلان دوكا داولان هودي بابا تخن احونت باخ اتا كوندنا هون دوحتل هون زوي هون تدنا حي قلوا اخاتر هون تدنا وي هون حيق باس وي كنت لردل وي داش حدل دول وي نخشي وي نخشي از دهون تدحدل ويك اسألك الله ده شيء لوشك испытать то شيء لوشن ثاني испытание чакаёлет وين تغنيل испытание جبت بويتا испытать да جبت испытывать да شوي يا تحسن شوي او دنيا دول ادم دا كلن دات دول ادم испытание كان وين ايش وملي اذا هم قاموا تناله دادو شو ما يشت صبليش بازري نو يقونو صعنا وما تدوش دوش ويستخل أشور إبراهيمي كافري ويستخل شور يقيتل ياوش سونا لأجل دلا مسارة توخ لربيعون تقول إشي ويستخل تيشتا تقول دي عمل دي بوي برات سيخ مدات ويتانا الله رئيس خيل سو ويستخل ويشلي وق سيك ويستخل توي выстрел. الله رئيس خيل مراد. أصل انت современно هم شتحتشل هم شوين ما جوي ويشو كان تما جوي ترش تحتش شوين ما جوي قي كان تما جوي
Надо уже определяться, войгум диз или войнаги, нехдаги, дигдаг хаецвой, или полный нехдаг дизвой. Но нехдаг диза хандак дизвой. Милохдак дуголядак по сравнению того, что уже существует. А если ничего нам не годится, надо что-то хорошее создавать. Вопрос задается, кто что создал или создает. Ну, тахан создавать лучше. Дать ногчик куцлил да титвейк. Ногчик куцлил да лучше. Создавать, потому что халду интересно, дать уже кайды, конечно, и лаюки, заболится уже демократические там материалы вышли, все такое. Так, ну что давай, Уэйн, Магошел, современный одежда. Кича, ну Магошел, гуда ты ушел, зудершен, ты чалбан, штейтилан. Или старые модные, цанцы еще, цанцах старых еще, он дальше все шай, мой вкус. Он там ханокчик езер. Цан может быть уже не по вкусу, да. Так, как больше гучу, хацан дарб дешу, цан та он дешу. Как бы предложить тогда рацун альтернативный ход, если цун оформи ешь сахельч? Вот вопрос. Кефир, вейларио. Кришна рейс хуйлу. Вало, Ибраим, ответь. И хуерса, вай культур штлило, гайрч. Ваш культур, юч, популяризировать, я гайрч штадилан, мадвар, канал. Именно, и разно через Каждый раз нормальный ответ ложишь уже? через религиозные приемы, хочу я чуть палма буйван, синте мою, хочу я. А смел да что, хамел религиозного кричал, заговорил, кричал, ответит это. Не, вай, что ваш культур, ваш культур, и цо цакел хумниш хотя бы юкай бэрэй цадуй чу, и сахум лилу шлахц бах. Има дуй из культур лиелер из-за ши хуманте асацерду. Когда духар алилу штуй, хотя бы он диканца с мероприятий, из-за нормально, в повседневной жизни, хохчуа, виден ульчи, тренировки, уечи, танабал, уечи, ногчи, вайшел ты, короче, и шевел хуис. Я шевел лилу намывается, вариант пиаца, обязательно ногчухум, а повседневной жизни алили халюбах. Так хейник хают свой, как пример. Ну, что паргат хулали, например, собахкина мобу, пенсия, паргат чети, куйсин, как бы цер лил, нормально, то есть отан в такой жизни, например, гоура лил шмовается, машина лил, хадо газири штисло рюхат ия, короче, педаль ты таушена, иет кшею. Шел даик лурюцана, да, нара. Понятно, так хейник. Сложновато, например, водитель или... Американские глилевые, японские. Не, жук ты удобно, Эрик, по делу, болх бешула, болх форм. Цель предложения, Алил, да, чукучу, шавок, цавахин, дюни, заново создать, да. Дайте, кучу. Да, дестрилшен, ну, прицадо, спанна. Кефир, хоза, дюни, заново создавать, шавать. خشوع بوخو جا يوني حائطون تدخ جبق حاخر دربوش شي دوغلوزو جو قزا أحو ويل شو نيخ دوغ ويلنا دوي نخشل يفشل دي باي وقتون نخشل ويستخلتا نخشل بايل بيك باي مداتي وخشوع دويتشتك يتعني هم تأييت دي زر نابروت همش دعتين ويشون تحدخ دي زر بوخو مدو خشوع دك هودياش دو بوختغان واي دير داتس دير إتياختا غوش قيتوما دير مدات وجمجم إتناغ تحيتخر وقاند قاخر وتسونات غاي إتخر وإشتباي متصدر دياش دوهم حتان دادولي شغوط داتسي على ها إشتوية برغوتوان هايوغا ورزن داوار دير خر داتسي هجل دلا أس رجمي يهون هجلا أقشع خوباغ أس أولون دينا دعتت باخ تدو خرق خيت باخ ترش خيت باخ غلق شليل دي باخ ما شاء الله صباح كيف صار ده يسكن مجدري تشق والد انت الشام ميدول هم خيت واخيش زانا وقامسز داتر دوي بسوته
антитеррористик процесс. Вот сюда тут будешь сразу, هم مش مقيستهم ويتصديقش ما ديتهم те. حاجة دين داتر دين لا داتر حجات falan maqalın şey bezdirdim de. Мурат, контролировать, ела, это все целое лучше. Сейчас халет. А прививки это ровно одну прививочку я сделаю, и все урегулируется без Мурада, без никого, без Яхве, без никого. Смотрите, есть материнский инстинкт защищать детей. У медведицы он вообще развит. Медведицу, которая выгуливает детей, лучше вообще не видеть. У него вот этот ваххабист, у него вот эта вещь, жену удерживать дома под контролем. От имени Аллаха удерживает принудительно жену. Он как медведица, ярая, издалека. То есть у него защитный механизм сейчас. Он как Джамбетов сейчас перебалтывать будет нас. Смотрите, он заведомо, специально нас в блуд вводит словесно. Он защищает своих маленьких, он за педофилию и за удерживание жен от имени Аллаха принудительным образом. Материнский инстинкт, а его не перебить, это очень великая вещь. О режиме, Иона, очень поучительный разговор был. Хорошо. Бусалдин, датовчи ишти бусалдин, бяхки дяши ишти дубоха. Бусалдин وحصاهم تيوق أرقابل داشوا تصح بусалдин يرأرو شو بوغه. صباح. دير بوغ. قابل. ثم تصبو. أتليو دينا الأرو شو بوغه. ها؟ بصل يحكي يوم تسليل بناء الأرو شو باغي تصنع ليش؟ قابل حاجات Просто не согласен, вылетел. И все там. Окей, смотри, ладно, другой вопрос. Давай. يا لور يا تر حنيك تاني سجون ده ما أسألك حيالوجر ده كان سلادوغاش حيالوجر لا تفهم دي ده لا دوردو سرازو антитеррору яли да дерди حاجة سنت что дюк это вока сажим раскладю что интересно да. Потому что каждый человек, новичок, аж один и тот же вопрос задать, да, как бы там в заблуждение завести его, чтобы сообщить, да, его. Дюнин что будет сперва. Дин чама датра дин дит бош мелодия путраха хансамал дяшу хаква групп пута тина сау завиги асар Шекира дин цани вестхол свой сейчас. Давига, брат, давига. Хажала зависит даун. Шичалера необходимость цаннаде وندالش شاتاجمل شي مخبلش شناها دوك عليلش معتبوش ادم نيوك عليلا خوش ويلا بولقدش از عربو والله از نوخش والله از غاسق والله نورمально شي عليل خوش وسغوي شي يا يستر خوش ديش ليو سبورت ديش وسغوي تو اره ول شي نيالو خريو شي انكرت شي чучара дага вел ши не хахердо жим камдуй определённый жим кам и который умел жить в достатке в понимании, анализе что камдуй, например, нохчи камсан, которые знали, что нет, не нужды, не обязательно это делать. Цундела, вой бахк цебуш, вой кидила даться, се бахк бел, я цебахк бинал, вой такфир деш, вой харам деш, хана деш, сахама деш сега. Кефир, как раз таки, люди, которые живут. Нет, собордел, ну возьмем люди, которые живут. Аж ничего, аж уйти, брат. Аж ничего, аж уйти. Кефир забалтывать Мадину, а жишь, а что дик привычки, что ислам забалтывает его, пустые мысли. Хоют сахата дуса. Хаиш, шечи гой тарю амари.
Essa eu Aisha, se bene da verdade, ما توبش. ده لعبوا صوب شو إقناع كده بوله زي رجيا مش هادو إزازين. بصوب دينشو بصوب يعني دينشو دكسن حيش جمال يا وشي أصابده صناعة أجا دين ليش دين شوات شو بصوب دين صابده بصوب دين داش إيش نوع داش بيرك ناس على شوشون. Ты можешь запретить своей сестре выйти замуж по исламу. Lasă mă tățăpit, joc mă tam, țăpit rău. Aș putea mai audă tine, să dă este să cea de din. إن الحمد لله Este să dea din ui. عودة أمي دشتك مواد كوتشو Este să dea din oațe, să o șui, ea mă guză prieten. Можешь. بص دين شو هر ذكون وإلا جودا دولش صار كروتش أربعة Вежди, штирлиц, штирлиц. Просто шеста пьетутся нахуй. Серию кого-то, прикинь, Sabadeš tama diš tama to ševega šutan dinčur ermalasti atsnahuma cavolaš. Свободнее الحمد كيف لله не привыкай Деш, аж тут вам. على الحمد لله رب العالمين. свободнее динч Это жизнь шутка и забава. свободнее كيفير ага минут свободнее كيفير إبراهيم خير شواتونا إبراهيم خش واتشح سيستخل مجي شو ما سيري سيري ديك كثير حيك خات يالسو حيك خاطر ده مقردو كثير вот ты чуть выше перечислил все, что тебе не нравится, да? А ты не мог бы, вот у меня к тебе вопрос, ты не мог бы нам сказать, о чем нам надо говорить, чтобы тебе нравилось? Ответь на вопрос. Никто не перебивайте, пожалуйста. Бех попел на овцу задён, чтобы такой мне вопрос задать, я на этот вопрос не буду отвечать. Микрофон, а имя говорит. Почему ты не будешь отвечать? Потому ты перечислил, что тебе не нравится. Я веду дискуссию, а не какой-то там... Мы хотим узнать, что бы ты хотел слышать на этих каналах, из которых ты не выходишь по 48 часов. Может, тогда кефир. Может быть же. Сейчас вместо прививки сыворотка. 2 секунды. Потерпите, пожалуйста. Любая обезьяна умеет считать свои бананы. Любая обезьяна умеет считать свои бананы. Когда твоих личных интересов что-то касается, собственности, чувства, любой дурак становится великим математиком. Это то есть сверхчеловеческие способности проявляются в любом, чью собственность кто-то задел. Любой великий. К медведице прибавьте. بعدين перевод دانو تغلط بعدين كيف перевод идёт. Тем более бесплатно для тебя. Вейлар ya nokçe kuçva yok barda kö sangi камелся до кефир вот и кефир нормально кантуха просто запутаться одинаково да нормально абсолютно и диктун хинца короче полностью если залди хацавел да то احدلهم نشتوي وش как бы отвергает да إيش كروتش حي حسن بالشان يوقع كيتشون هاي إيش نورمال. Ладно, особо хорошо. Я не Хочешь прошу вас обижаться, быть да? избытки. Не. Дел هو خير. Например, сунна лелу шуйга. Дел эльче именно от идеологии шуй. Чува هو сунна лелу шуйче из лел да мадези ха юк яртам. Халду юшуа. Если там тебе сунна говорит, что пророк женился щичантех там или на маленькой там и так далее, то сунна сразу задние тешмова, сунна дуис. Ахли сунна, хавалла, для тебя это не должно быть ай боштать. И что ду и нагасан от ахли сунна цауга швая цаха, так кучур черг вообще диц
Humdic вариант мояца. Мы тоже так же, как и ты, отвергаем то, что нам неприемлемо. Можно вопрос задать, да? Здравствуйте. Дешу адала, вопрос задать дали сам Эрдоган. Поймароши, шичалини. Кефир, это уже бесконечный разговор. Вот я свободен, что элитин шкучер, вистхлан джуниор. يالنا ده شيك انتجر عم يالنا Нормально. Кто будем, кефир? Жуак дуем. وسنة توديوش так. Поймароши. Кефир, свободен, сам алитан всех. не شيك انتو باش كينول تنجر يوخشين حيالي نقطوي تنجر Всех زودي сам алитан кефирник. شي زينا Слухаешь, хуй? Свободен. Ладно, вистхлан МТ Логин. Вистхлан. Накладно. Кефир, Куран yazdım bu примерно. Busul milu, busul bu, masu humana Muhammed'a şey судья вот вешаю. Aha şiç yali riyat şiç luriyat ay elço. Da Muhammed zoğotu an судья ah nohçı gılmış. Busul bu, nohçı bu. Muhammed'in duhalı gılmış. İş gotu an судья. Da busul bu. خلاص أتويت لون. موسو الدنيا عمر الدرس سنة دون. أي سياسة استدني سجوجر تيوتشوي لسبوسو واتل دل يلدو يعدل. هم حاش دولش عاقل باش مبغيتي وتسيقي سابق. إني تديني يالدات вопрос شو أتودي ما دايتون قبل دوية تدوية نقعسن شيش ياله مكش دوية قبل دوية تدوية نتوشتا يوغي تري ياتي نيمي تبا هايدا قا وصل ريفرندم دنيا شو قوي ريفرندم جايزة لو حي قدو طلقا يعشو. واتو سواخش واتو شيلا أحتاجي تيشو شويس همش مديت شيلا ميلا شي زودا شيلا بوصل دنيا أحتاجي تيشو شوي نانا قاحسن توي بوصل دنيا دمكش دات قبل تصدق دمكش دو دوي شيلا مكش دات أوكتو اللي تنريز واتك اللي خاصة يقتني بوصل دنيا ديك دو أحدو دلا يوجي بوصل دنجل أرتو فرشو حق يو شو يو. كيفية حقي أنتي ترور يقصو شو أنتي ترور حق يو ولا كيفير نيكي из, короче, Машол, добро пожаловать. شو بردش تعويض خليتيش أنتي ترور خجان حق يو Свободно, что анти бех мобилла, это религиозно, дизы чего. АС1 Элдар. Можете говорить. Да, Приветствуем здравствуйте, вас. приветствую, да, это Сильдар, имя мое, получается. Такой вопрос у меня был, вот, в последнее время, да, такую тенденцию набирает, вот, обсуждение вокруг протокола сионских мудрецов, да, это сочинение, которое было написано неизвестно кем, да, как бы говорят, царская охранка, и 120 лет уже, ну, чуть больше, да, 120 лет. Кто-то говорит еще больше этому сочинению лет. Сейчас я вкратце скажу суть содержания этих 24 протоколов. Заговор группы лиц с целью создания всемирной монархии с центром в Европе, во главе которой станет царь-деспот сионской крови. То есть это вкратце, да. И там разные, да, вот эти протоколы, получается, части этой книги и методы. Дарвинизм, марксизм, коммунизм, общие какие-то идеи, свобода, равенство, братство и так далее. Такой вопрос, да, вот у меня к людям, которые говорят, Так, что погоди, вот мирового я тебя перебью, но ты правительства Погоди, но ты не до конца донес до нас вот содержание этих протоколов. Ты вот сколько сказал, что тебе сейчас выгодно. Да нет, Это же такой конспирологический манифест, которым вот суть этого манифеста в том, что один народ против всех народностей в этом мире. Нет, я имеется в виду, я к чему говорю, что ему 120 лет, уже прошло 120 лет с момента, как его написали, да, как бы вот официально. А все эти протоколы перечислять, ну, много времени уйдет, да, я могу перечислить, проблем нет, как бы, да, темы этих протоколов. Первая часть — это
общее вступление, то, что заговор группы Лиц, там 2, 9, 12, это пропаганда всех идей, способных подорвать Там не сложившийся заговор порядок. группы лиц, снова тебе говорю, там суть всех манифестов, суть в одном, что один народ против всех народностей этого мира. Там нету группы или там нету каких-то, не знаю, Ну, я читаю это с масонских Википедии, я не заговоров. знаю, я читаю с Википедии. Да, суть содержания 24 протоколов заговора группы лиц с целью создания всемирной монархии центром в Европе. И это Манипуляция. дальше Вы там идет и должны, так мы далее. все вместе Война должны ундут помочь смотри, как это Нет, нас подождите, касается? манипуляция, не Ну, это манипуляция. наша проблема Я же вообще. ее Это написал вот мы эту. должны эту проблему Подождите, решать. дайте сказать нормально, ответят потом после. Все умные люди тут сидят. простую вещь нужно понимать. Вопрос Вавилонская в чем башня, заключается? Я Там, не убеждаю вас, что там какой-то мировой заговор, там еврейский и так далее. Я не убеждаю в этом. Суть в том, что тенденцию набирает вот в новом сейчас времени нашем вот этот вот, я не знаю, вот это вот сочинение, которое было написано 120 лет назад. Ну, это сейчас, то, что там написано, многое совпадает. Почему так? Да, ваше мнение какое вот по этому поводу? вы должны понимать, что это абсурд полнейший по простой причине. Я коротко вам расскажу. сейчас мы уже тут побежали, я сейчас до аэропорта добегаю, сейчас в турбине буду искать этих ублюдков. Нет, Ну, при чем здесь это? При чем здесь это? Коротко объясняю. Хорошо. Теперь я вас здесь слышал то, что говорили, то, что евреи не меняют образ, то, что они сохранились теми, кто они были раньше тоже. Как не меняют, если революционеры, все марксисты, они были евреями? То, например, Ягода, например, который был, да, большевик. Большевики, они почти 90% были еврейского происхождения. Как не меняли, если они меняли, и в Польше они меняли свои имена под поляков, да, даже я сколько евреев, которые с польскими фамилиями, я знаю, которые в США проживают, например, но они по происхождению евреи, но у них фамилии польские, например, да, их не отличишь никак. То есть они меняют, Это, да, в дальнейшем, да. это они точно написали так, потому что сейчас в аэропорту буду. Я уже их в аэропорту во всех турбинах буду искать. Ничего себе. Следар, объясни мне тогда один факт. Вот этот протокол сионистского типа заговор, который писался в городе Базеле, это, кстати, был первый так называемый конгресс этих мудрецов, сионистов, который проходил в Базеле. Как он оказался в России, скажи мне тогда. В то времена, это еще в то времена, 100 лет назад. Как в России оказался, я не знаю. Я думаю, что пропаганда в России шла, что хотят революцию сделать евреи, там было все как вот бы сам ты отвечаешь, манипуляции. как сейчас украинцы во всем винят, теракт сделали, как раньше, 90-е годы, там теракт сделали сразу чеченцы, это понятно, потому что спецслужбы это используют свои. Тогда царская охранка, и сейчас, и КГБшники. Но суть остается прежде, да, имеется в виду, что за всеми вот этими революциями и так далее, почему-то в Европе всегда стоят они, да, те же самые, да, которые там войну мутили там в России, когда Чечня, русско-чеченская война. Ходорковский, Березовский. Почему Березовский, Ходорковский, все вот они же были все по происхождению евреи. Так ты сам отвечаешь на свои вопросы, что это фальшивка русских, как всегда. Они, как всегда, 100 лет занимались вот этой я не своей сказал, что это ложью, до сих пор я сказал, занимаются. что они это использовали в своих целях. Это не обязательно, чтобы фальшивка. Может быть, они просто Конечно, это фальшивка. Не, он вопрос. Не, вопрос, Коля, вы считаете это фальшивкой просто? Вопрос мой такой, я Смотрите, не собираюсь убеждать, что это правда. Я это имею в виду. То есть вопрос заключается в том, что как вы к этому относитесь. Я понял, вы считаете это фальшивкой, потому что никакого заговора нет, еврейского, мирового и так далее. Это сумасшедший вопрос. Это короткое замыкание. Это дебильный вопрос. Вавилонская башня, это такая цивилизация, поднимается очень высоко. От моторов зависит менталитет. В прямом смысле двигатель диктует какой менталитет, демократический. И когда люди чем выше поднимаются, тем больше они перестают понимать друг друга. Ярость амбиций. Не может быть заговора, это исключено. Он не может быть, это дебильный вопрос вообще, склад ума.
То есть в Вавилон на первых этажах, То есть, на высоких получается, у этажах. Генри Форда, получается, да, выдающегося машиностроителя, гения, просто у него, получается, был дебильный склад ума, который издавал за Видишь, свои деньги. Он даже не хочет, даже, видишь, дослушать не хочет. Он прекрасно осведомлен, чем заканчивается. Он середину даже этого разговора знает. Не только конец, он даже середину знает. Это провокатор зашел сейчас. Продолжаем, нормально. Не, он просто себя... Он интересующий себя вопрос просто задал. Можно пропустить, а можно Какой ответить, провокатор? кто Подожди, хочет. ты, Нохчель, почему ты ярлыки вешаешь? В смысле провокатор? Это мое имя Асильдар, я в Махачкале родился, вырос, живу в Штатах. В смысле провокатор? Какой провокатор? АС-1, который в Штатах вот вы живете. Вот как это так? Вот смотрите. Палестина нападает на Израиль, Хамас. Хамас, Палестина равно постоянно. Напали 1300, изнасиловали там, утащили, увели и так далее. Почему русские тогда, по-вашему, помогают сейчас, то есть заступаются за Палестину? Русские, я думаю, даже стояли за этой атакой, потому что второй фронт хотят открыть. Второй фронт, они Америку растянули на два фронта. Сейчас Госдеп деньги будут давать и Израилю, и Украине. На два фронта они просто Запад растянули. Да, это очень шахматный ход с их стороны, действительно, там, как я понимаю, там работают очень серьезные такие специалисты, которые решили Америку просто на два фронта растянуть. Это понятно, они в своих интересах это используют, да. Но это не исключает того факта, что есть какой-то мировой такой общий заговор, который, кто-то, понятно, что в своих интересах это использует и ФСБ, и царская охранка тоже раньше. Алло, а где тогда вот эти Ходорковский, Гусинский, кто там, Жириновский, куда они делись? Это они, значит, стоят за нападением, что Хамас нападает на Израиль? Они не стоят за этим, да. Не обязательно, что все евреи за этим стоят. Здесь суть даже не в евреях, может быть, там главные какие-то евреи, да, я не об этом говорю, что все евреи в этом виноваты и так дальше, все прям евреи. Есть евреи, которые за Россию, там, Соловьев и не Соловьев. Есть евреи, которые Гордон, там, Дмитрий Гордон, который на стороне Украины. Сейчас они у вас разделились. До этого у вас стояли, когда на чеченцев нападали, все с вот этими и фамилиями, как бы на одной стороне. Сейчас они уже распределились по разные, как бы эти фронты. У евреев всегда были разные роды, разные кланы и так далее. Да, это не всегда единогласно. Когда-то Иудея разделилась на Израиль и на Иудейское царство тоже поделилось, и между собой как бы у них был конфликт. Это не обязательно, как бы, да. А кто писал ваши вот эти предания там или чего-то? Я же суть моего вопроса, суть это, не за всех которые евреев, писали, не за всех это евреев. которая группа из них писала. Да, вот это вот протокол сионских мудрецов. Вот суть моего вопроса к этой книге. Которые это, как вот их разделить, на каких? Кто сейчас этим занимается, а кто не занимается, по-вашему? Я не знаю, если бы я знал. Он не знает, Ибрахим. Аседлар, я тебе снова хочу сказать, ты ссылаешься на протокол так называемых сионистов заговора, который до сих пор, до сегодняшнего дня никто не доказал, что это подлинно, или не опроверг, что это на самом деле было или не было. Ты вот пытаешься на этом, строя свою аргументацию, что мы об этом спорили. Как мы можем спорить о том, что в мире еще не обозначено как истина? Это то же самое спорить о вере. Кто-то верит в это, кто-то не верит в это. Вот и вся суть твоего вопроса. Все, я понял, спасибо. А что не так? Ты это понял? А что не так, я сказал? Никто не доказал, что это подлинно. Я понял вас, я понял ответ. Да, это не доказано, и это как бы кто-то верит, кто-то нет. Теперь, Губа. От человеческой природы или ресурса зависело самое интересное, знаешь? Послушайте, секундочку, пожалуйста. От человеческой природы или ресурса хоть немного власть, локальная, мировая, региональная, зависела бы, везде была бы Северная Корея. Запомните это. Потому что президентов надо менять 4-6 лет регулярно, иначе у них
окситоциновые, серотониновые рецепторы вдыхает от аплодисментов, человек с ума сходит. Люди не могут управлять. Это совокупность сил 197 государств. Вы что несете там? Это детский разговор вообще. Заговор. Но ситуация. Вся информация поступает вот в такие умы, и короче, говорится, Истанбул нахана таким людям информация, вся поступающая информация идет через призму религии. Через другие призму они ее просто не рассматривают, потому что остальная вся информация – это кефирская информация. Им это надо подавать. Оцнех обобьешь, да, с Америки хотел, да, вот даже, да. Скажки по информации принимать целую у них отрешение от этой информации. Просто больные люди, как их еще назвать? Абсолютное отсутствие вообще какого-либо мышления. Тига беше гушбуэн. Тига беше гушбуэн. Просто тига качал дабона. И главное, сам поехал, вот эту кефирскую, Америку, Европу. Я к исламистам никакого отношения не имею. Ты что наговариваешь, Адам? Ты чего взял, что я через призму религии вообще рассуждаю? Ты зачем наговариваешь на людей? Короче, подожди. Потом поговоришь, подожди. Свободно. Можно я вот гостю тоже вопрос задам? Ты за мои убеждения, если хочешь сказать, я тебе скажу, мне национал-социалистические убеждения. АС-1 Эльдар, вот отлично, да. Отлично. Мы вот как раз Чеченская демократическая партия, Чеченское демократическое общество, здесь тоже большинство там таких наших единомышленников присутствует. Но мы вот, например, нам интересно, в будущем мы тоже рассматриваем наших соседей, у которых у нас общая, скажем так, культура кавказская. И как бы как союзников, как соседей, как в будущем, ну, только с позитивной стороны, да, потому что нам друг от друга деться все равно некуда там, мы не можем поднять вот эту свою землю оттуда, перенести куда-то, никто из нас. Поэтому постоянно вот интересно, созрели наши соседи в своих, там, я не знаю, ну, как бы видениях и так далее, вот, тому, чтобы считать себя народом или государством и так далее. Поэтому вот интересно, много там дагестанцев, с кем я, например, вот эти вопросы задавал, там контактировал, потом других кавказцев. Вот есть у вас какая-то политическая, один человек, два человека, группа лиц, которые стоят на позициях национал-освободительного движения? Если честно, абсолютно нет. Наоборот, в обратную сторону идет постоянно, как бы, да, вот, себя больше ассоциирует с частью русского общества. Ну, как я наблюдаю, да, я-то уже 4 года не был там, в Дагестане, но я как так со стороны наблюдаю, общаюсь с людьми, ну, консолидируется, так сказать, Дагестан. Ну, я думаю, то, что в российских, как бы, да, специальных интересах это проводится все с спецслужбами России, очень сильно консолидируется Дагестан. И как бы вот эта независимость, да, это с каждым днем все дальше и дальше она на горизонте, к сожалению, да. Я это сам, честно говоря, русское государство не люблю, как и всех славян, честно говоря. А как вы сами, вот у вас взгляды какие? Вы считаете будущее вот, дагестанских народов подручной, да, продолжать вот так вот? Я хочу, чтобы в целом кавказцы, коренные народы Кавказа, чтобы они были независимы, либо в какой-то конфедерации с европейцами, да, Европы. Для меня Кавказ, как бы, это часть, генетически, я считаю, Кавказ это часть Европы, да, для меня вот это все, как бы, один. Я хочу, чтобы в дальнейшем, да, Кавказ был
ближе к Европе, но не с Россией. Как бы, да, в российское государство я вообще не вижу дальнейшего. Как бы. Ну, это очень Акам позитивно. Масана. Эдем Свободел, это очень позитивно слышать от вас. Я вот лично первый раз это слышу, для меня это вообще сюрприз. Многое общался. Вот единственное, я знаю, есть такой Ахмед, по-моему, Ахмедов. Он в Украине мастер спорта, там тренирует детей. И вот он тоже, вот единственное, он придерживается из Дагестана, он вот этих позиций. У нас просто есть группа такийщиков, вот эти политические исламисты, которые там дурят всех, обманывают, там мировую общественность, лазят во все дырки, представляют наше государство, пытаются как бы представить от своего имени наше государство, а по факту они стоят на позициях политисламистов, на позициях установления вот этих идеологий, шариатов. И вот наше государство, наш народ используют как разменную монету, ну или как бы таким объектом для достижения своих вот этих целей. И вот они говорят, там, свободные народы Кавказа, что они представляют какую-то группу. По факту, вот как вы говорите, вот вы второй человек, вот этого Ахмеда я, который видел. Кстати, вот он тоже с ними где-то там тусуется, иногда можно часто увидеть. Видимо, он тоже каких-то там религиозных взглядов, я не знаю, точно не могу как бы о нем высказаться, но просто, наверное, вы тоже это наблюдаете, вы или ты, я не знаю, как правильно обратиться. А можно на ты, в принципе, да, я младше вас, Ну, наверное, скорее, вот как бы, ты, спокойно да. на ты. Вот ты, наверное, тоже наблюдаешь, да, что вот это политисламизм, вот эта система, что это специально, чтобы в корне задушить, да, национально-освободительное движение, вот оно, чтобы перехватить инициативу, это то, что мы наблюдаем на себе полностью там с 90-х годов уже, чтобы перехватить инициативу вот этого освободительного там или национального движения, национального самосознания какого-то. Русские применяют вот эту вот тактику установления вот этих идеологий, как бы навязывания, там, установления всемирного халифата, шариатов, там, каких-то религиозных образований вот этих. И тогда с этих позиций, вот в Дагестане тоже много таких случаев, когда молодежь там обстреливали, убивали, уничтожали. В принципе, вот это Карамахи, Чабанмахи, из-за которых чеченцев затянули, и мы вот сейчас свое государство утратили. Временно наше государство оккупировано Русской Федерацией. И люди, которые там проживали, туда приезжал Степашин, глава ФСБ на тот период, который говорил, что шариат это хорошо, привозил туда гуманитарку, одобрял это, поощрял. И в итоге они вот это как напали на жителей, которые там живут, и сделав из этого какой-то вот этот прецедент, ну или причину, и затянули туда уже наши там вот эти вот религиозные группы, которые пару лет они наработали там в учебках через религиозные вот эти все дыры. Одним словом, не знаю, просто вот дагестанцам и всем другим кавказцам хотелось бы просто напомнить, да, что если какие-то вот эти будут уже созреют, да, там люди каким-то вот этим своим отдельно от России себя будут как-то ассоциировать, осознавать, чтобы не шли на грабли русского, как я его, как есть называю, русский международный исламский терроризм. Вот это ихняя такая козырная карта, которую они в Сирии применили, там и в Афганистане, и везде. Это уже наработанное дело, из-за которого им удается в мире добиваться своих геополитических выгод. Вот хотелось бы как бы информировать, да, насчет этого. И вот эти, то, что вы говорите, сионистские какие-то заговоры, кстати, это тоже из той же самой
темы, что связано, чтобы как бы от реалий отвести, от реально происходящего, там, отвести общественность, да, он как Высоцкий пел, если в кране нет воды, значит выпили жиды. То есть это не государство виновато, которое жилищно-коммунальные услуги там должно предоставлять воду в кране, там не сантехники какие-то, которые должны, а какой-то жид, а когда ты начинаешь его искать, они начинают растворяться, то они евреи, а потом они на группы евреев держатся, делятся, плохих, хороших, потом еще непонятно. И вот это вот витает где-то в воздухе какое-то еврейство, которое всех мучает, и которое вот это во всем мире творит зло. Но никак не те, кто вас по башке реально бьет, они как бы не творят это зло, они не виноваты, оказывается. Оказывается, их кто-то принуждал к этому. Это всего лишь, как бы, я извиняюсь, что перебью, вот это власть, то, что это все всего лишь следствие. Сегодня руками, да, исламистов, как вы говорите, да, те же самые леваки исламисты, да, все равны, все мы братья, все мы, короче, черные, белые, желтые, одинаковые, все нации объединяйтесь. Это лозунг леваков во все времена. Эти люди, которые сегодня идут в исламисты, этот тип людей, да, они в 20 веке шли куда? Они шли в большевики. То же самый вирус большевизма, он также пришел на Кавказ, как когда-то вирус исламизма. То есть исламизм уже не во все времена был, да, на Кавказе, да, там творил какие-то, да, бесчинства. Когда-то это делали большевики. Приходили на Кавказ, проповедовали тоже идеи равенства, братства, светлого будущего, что мы все равны, все друг другу и так далее. Это левачество, которое доводит вот так вот разные времена, разные народы. Такие яшем, латы, иду. Влад, дайте ему. Влад, нормально, ногой. Говорите, Асль. Да. Когда-то Европу захватил тот же самый вирус, да, вот этого католицизма. Тоже левацтво, тоже, которое уничтожало вот именно самосознание народа. И эти все идеологии левацкие объединяют то, что они уничтожают самосознание народа, его какую-то самобытность и так далее. Да, вот живут там какие-нибудь там, я не знаю, дидойцы, да, цезы, там в Цунтинском районе Дагестана, Сумадинском, живут андоцезы. У них свой язык, у них внешность отличается там. А коммунисты взяли и присоединили к аварцам. Полностью сделали аваро-андоцезскую группу. Хотя андоцезская группа, она от аварской отличается, и они внешне отличаются тоже. Да? Авары, они центрально, они более такие монголоидные формы, а андоцезы, они более европеоидные формы, светлые, да, более. Вот это, и когда-то Европа тоже вот этим вирусом заболела, и сегодня болеет новой формой этого вируса, да, новым штаммом этого левацкого вируса, который вот, там половая, там всякая непонятная, вот это вся трансгендерная, это ужасное, вот это. Просто я в Калифорнии знаю, да, как это, до чего это доводит. Вот это вот левацтво. И разницы нет, оно под каким соусом, под католицизмом, под исламизмом, под коммунизмом и так далее. Суть ее в том, что народам говорят, мешайтесь друг с другом, вы все равны, светлое будущее, забудьте свои истоки. Дагестан, конечно, почему Дагестан и Чечня так ментально отличаются друг от друга? Потому что чеченцы, они, во-первых, это один народ, чеченцы, и они более сохранили, потому что меньше были под там ханскими всякими, там, то, что тогда антитеррор я рассказывал, то, что ханы, ханство, те захватчики, эти, арабы пришли, власть поставили, естественно, это влияет на менталитет, если на менталитет, то и на гены тоже, все равно все начинают друг с другом мешаться, этносы начинают мешаться, и вот эта вот куча бардака, уже национального самосознания нет. До такой степени, то, что если там мать, отец разных национальностей в Дагестане, все, язык теряется. Я сам вследствие этого. У меня отец даргинец, мать аварка. На русском языке разговаривали дома, я ни один язык не знаю. Хотя в дальнейшем, если с вами буду сидеть, я буду уже, наверное, чеченский знать, скорее всего, пару еще эфиров. Асилдар, можно я тебя перебью? Твоя мысль, она понятна, но то, что ты хочешь сказать, как я понимаю вот из твоего спича, что
сегодняшний ислам, который среди нас присутствует в Дагестане и у нас на родине, то есть это на самом деле вот такая форма левацкой пропаганды, идеологии. Так получается? Да, не только в Дагестане, в Европе, везде. Я здесь, в Америке... А в арабских странах это что, тоже левацкая идеология? А ислама такого нету? В арабских странах это чуть-чуть другой момент. Это их национальная религия, можно сказать. Это арабы, они воспринимают это как свою национальную религию. Я здесь знаю одного мужика, парня, он давно уже в Америке живет, у него паспорт, у него вся семья здесь, дети здесь родились. Но он исповедующий мусульманин, он сам родом из Дагестана. У него дети ходят в типа медресе при вот этой исламской мечети. Там был такой курьезный случай, когда жена этого имама, вот самого имама жена, они арабы йеменские. Короче, своим детям, да, на арабском сказала такую фразу, то, что показала на этих детей дагестанцев и сказала, да, они не настоящие мусульмане. Они типа, прибывшие как бы в ислам, то есть как бы второсортные мусульмане. Вот так это жена имама мечети вот такую вот фразу своим детям сказал. Представьте, что рядовые арабы как считают. Это их национальная религия, это их имена, Абдуа, там, Хатаб. Значит, там, по-твоему, ислама такой религии не существует на свете, получается? Для меня вообще, я рационально мыслю. Если я не вижу подтверждения, доказательств, Не, погоди, есть... я не верю ни во что. Не, давай мы с вами определимся. Или есть религия, или на самом деле религии нет, а есть левацкая идеология под прикрытием ислама, скажем. Как религия ты в плане чего? Религия вы имеете в виду, если В действительно плане Бог, левацких... если она... Ну. В каком понимании есть религия или нет? Религия, она есть. Ну ты говоришь, что вот ислам по сути своей... Вот ты попытаешься утверждать, что ислам по сути своей является левацкой идеологией. Да, это одна из разновидностей вот этого левацтва. То же самое, что и католицизм был, который объединил всю Европу под властью одного папы римского. И все, национальное самосознание, там шотландцы, ирландцы там чуть сохранили, пытаются сохранить национальное самосознание. Нет, Папа Римский Европу не объединял под одном. Христианская религия не отрицает национальности и нации. Как они объединяют, что-то путаешь. Да, под Папой Римским не была вся Европа, Асгад, там Священная Римская империя, короли там с Папой Римскими воевали, так что... Ты меня прости, конечно, это мое субъективное мнение, оценочное, я могу ошибаться. Сидящие здесь, может, по-другому твои слова услышали, но я их, знаешь, как услышал. Я вот так вижу, что ты сейчас пытаешься сегодняшнюю нашу проблему чеченцев, вот это исламский радикализм, который присутствует в нашем обществе, это политический ислам, его как-то передвинуть в тень и направить наше внимание на какую-то так называемую левацкую идеологию, какая-то леваки на самом деле. Я это так слышу. В каком плане, что это Да потому что у нас есть люди, которые верят в Аллаха, то есть мусульмане. У них свои понимания веры в Бога, своя идеология, как надо жить, что делать. Тем более у них понимание, каким должен быть наше государство. Вот наша проблема, что теперь это извиняюсь, что перебил такой вопрос. Вот у этих людей, про которых вы говорите, которые верят в Аллаха, вашей республике, чеченцы, они согласились бы породниться, например, с нигерийцами или с, там, я не знаю, китайцами, если те тоже мусульмане, такие же, как и они, тоже с бородами, исповедуют? Я не могу ответить за всех чеченцев, ты меня прости, конечно, не имею на это права и полномочий. Но у нас есть государство, есть конституция, где есть гражданские права. И частная жизнь каждого гражданина защищена законом. Тебя так устраивает? Я вас понял. У меня другого ответа нет, потому что я такой же простой гражданин, я не могу за другого чеченца отвечать. И не могу ему запрещать что-либо. Демократы, я понял, да. Конечно. Я имею в виду к чему, то что я просто провожу аналогию, то что здесь вопрос не в самом исламе, здесь вопрос чуть глубже идет к тому, что да, они мусульмане, исламисты, это плохие люди, которые делают теракты, убивают людей, но еще
еще есть у них большой минус, то что они национальное самосознание народа уничтожают. Вот у нас в Дагестане имен нет. Где наши имена? Вот мое имя одно, а Сельдар это неизвестно происхождение. Одни говорят осетинского, одни говорят иранское какое-то. Нет имен своих собственных. Вот раньше хорошо, вот до ислама, как звали людей, никто не знает. Спрашивали, например, как ты его отца звали? Деда, прадеда, прапрадеда, вот когда вот исламские имена заканчиваются, уже единицы, кого там я находил, имена это Рамалав и Шандалав. Вот такие два имени я находил у аварцев. Я к чему это говорю? То, что... Сабаде. И так это все жволи из так дальше, да это больше, еще занер, да еще то сказать верч. Цао больше, весна цапера. Не, он просто находится в заблуждении, что исторически существует какое-то место под названием Дагестан, столетиями, тысячелетиями, и там живут какие-то люди, которые называются дагестанцы, которые имели какие-то свои национальные культурные особенности, и вот в течение столетий они по каким-то непонятным причинам, в отличие от чеченцев, чеченцы тоже утрачивают, конечно, свои национальные, но они так скоростным способом да и утратили эти вещи, и теперь она какие-то аморфная масса дагестанцев. Понимаешь? Если мы действительно начинаем ковырять эту проблему, то никаких там национальных имен не было, чтобы их поменять. Они всегда были исламские, потому что это вот чисто переселение народов с Персии происходило. Оно происходило столетиями. Персидская империя в течение почти 2000 лет пыталась захватить вот это пространство между двумя морями. И каждый раз они привозили волны всяких военных колонистов, скажем так. Ну, как русские делают, вот, возьми Краснодарский край. Там же сейчас нету этого населения коренного. Но там есть немножко адыги остались, никого не уничтожили. Но через, наверное, 500 лет вот они могут там тоже начать говорить, что вот, мол, а где наша национальная? Поэтому в Дагестане есть коренные народы, но их очень мало. Они в меньшинстве. У кого действительно предки там автохтоны и когда-то жили. Подавляющее большинство, я думаю, 90% населения в Дагестане это просто в течение разного времени завезенные люди. То есть с Персии, как завозили там армян. Ассаламу алейкум. Почему вы так говорите? Есть какие-то доказательства этого? Да, доказательства ты только что приводил, когда говорил, что у нас нет имен своих и так далее, и так далее. Их нет, Нет, он может просто не разбирается. Вот я дагестанец, знаю наши имена. Может, вот ты, может, относишься к этим 10%. Или ты хочешь Нет, сказать, что... мы с ним с одного например, народа. Подожди. Ты хочешь сказать, что, например, какие-то ираноязычные народы, они автохтоны на Кавказе? То есть персидский язык появился на Кавказе? Или его все-таки завезли? Мы не ираноязычные народы. Я не тебя. Ты опять персонализируешь проблему. Ты не Дагестан. У нас большинство не ираноязычные. У нас там есть малая группа тюркских народов. Подожди, да, вот перейдем. Ты хочешь сказать, что тюркский язык на Кавказе появился? Нет, но это равнинные жители. Там кумыки, их не так много. Нагайцы, кумыки, это равнинные жители. Остальные все автохтоны. Мне не интересно. У автохтонов есть признаки, короче. Это не автохтоны. Они, ничего плохого в этом нет. Нет, но наш язык, он родственен с чеченским языком. Это же нацко-дагестанская ветвь. Ты делаешь сейчас подмену. Допустим, ты автохтон. Понимаешь? Допустим, ты происходишь от автохтонного. И от того, что ты не автохтон, в этом ничего нет. Целый континент Америка, они не автохтоны. Они туда понаехавшие. То есть в кавычках. Это ничего плохого нет. У нас было свое государство, Кавказская Албания. Туда входили народы дагестанские. Подожди, не прерывай. Ты опять, вот, когда ты говоришь, у вас истории нет типа такого, если у тебя обвинение скажешь, ты скажешь, не, я такой-то, даргинец, такой-то автохтон. Короче, а потом, когда ты начинаешь говорить, ты говоришь, а в Дагестане. То есть ты этих всех за собой берешь, которые не автохтоны, которых большинство. То есть вам надо как-то разобраться, короче, кто есть кто. Потому что вот эта масса у людей, этих американцев, которые теперь какие-то дагестанцы, Соединенные Штаты Дагестана,
они никак не договорятся между собой. Это естественный процесс. У них нету, как ты только что правильно заметил, какого-то мононационального единства, какой-то борьбы за независимость там, с героями, с этими, чтобы вот на это опираясь сказать, вот мы, наши предки вот здесь на независимость воевали, мы хотели всегда государство свое, даргинское, вот мы даргинцы, например, или вот мы кумыки, вот мы, не знаю, лакцы, вот мы. Фактор объединения боя. Да, фактор объединяющий нету. Это наша проблема. Кстати, это нам больше проблем доставляет, чем вам. Нам бы хотелось, чтобы это у вас было. Чтобы Можно у вас я было объясню? даргинское. Можно объяснить? Подожди, я сейчас закончу. Чтобы у вас было даргинское государство, уварское, чтобы вы за свое национальное рвали, чтобы вы там по воскресеньям выходили в национальной одежде и на национальном языке, там, я не знаю, стихи декламировали, что-то сделали. Но этого ничего нет. Это Соединенные Штаты Дагестана, которых Персия устроила, потом арабский халифат устроил, и потом турки добавили турецкого, короче. Все, этот винегрет нам достался в соседи. Да, Чтобы не было грубых ошибок на будущее, запомните маленькую, небольшую вещь. Победители всех важных войн, а они же последние, они на севере установились себя навсегда. Во-первых. Во-вторых, они создали демократию у себя, чтобы постоянно замена была. Ученик превосходил учителя. Человек так создан, он лег спать, проснулся, утром надо учиться или спортом заниматься. Они разгадали вот эту вещь, чтобы сама цивилизация жила, они специально это сделали. Как мазохисты себя на севере, а чтобы мы не паразитировали, да? И на севере, на юг переехать, экономия средств, тепловая, световая. На юг должны были все Гитлеры, Сталины переехать. Зачем они за север воевали? А все победители на севере из-за ионизированного холодного воздуха, он для мозга полезен. Плюс демократия, сменяемость, как вот, все, полузаготовку я кинул, кто проферментирует, тому принадлежит копирайт, дарю. Можно я скажу насчет Дагестана? Вот говорили же то, что у нас государственности не было до арабов, до персов. Мне кажется, это... Подожди, уточни. Никогда не было, никогда не было. Да, подожди. У лезгинов не было, у даргинцев не было. У кого было или не было? Категоризирую. Дагестан это ни о чем. Нет такого образования с таким названием. Это не надо, это недавнее. Это как европейцы Тесла, то есть нету такой... Да, европейцы или, скажем, я так не что знаю. ты конкретно крымчане. скажи, Да, крымчане. Если появлялось... У какого народа в Дагестане было государство, и говори от имени этого народа. Но ни в коем случае не затаскивай туда всю араву, которых туда банально навезли. Я еще раз повторяю, в этом ничего плохого нету, это случается. Получилось исторически так. Что тут поделаешь? Прям уникальность Дагестана в том, что если появлялась какая-то внешняя угроза, то все эти народы, они объединялись. Уникальность в том, что ты не виноват ни в чем, просто отвечай как есть. Хорошо, у тебя не придумывай какой-то Дагестан. Подожди, не придумывай какой-то исторический Дагестан, какую-то историческую общность, когда ты только что признался, что тюркский язык это не автохтон на Кавказе, что иранский язык это не автохтон на Кавказе. И при этом ты все равно снова сказал, что есть какой-то исторический Дагестан. Я не говорю про кумыков, я говорю вот про горные народы, лакцы, даргинцы, аварцы. Было одно государство, Кавказская Албания. Пришли арабы, и наше государство уничтожили. Есть куча доказательств того, что такое государство было. В одном государстве. Кавказскую Албанию сначала персы захватили, брат. Сначала Кавказскую Албанию персы захватили, а химениты... как бы там ни было. Ну вот, какая разница? Было же государство. Кавказская Албания составила из 26 племен, если я не ошибаюсь, которые тоже на своих языках разговаривали, и у каждого племени был свой. Но это предки современных лезгин, даргинцев и аварцев. Нет, смотри, он имеет тут уже государственное образование не было. Кавказская Албания это то же самое, что и Дагестан, понимаешь, это не народ, это название, как Америка, да, он правильно, его слова доля правды есть, мужик, он правильно говорит. Кавказская Албания, это было просто государственное образование, это же не народ Кавказская Албания, понимаешь? Вот есть Шотландия, страна... Как сегодня Россия, то же самое. Это как Америка, понимаешь, вот в Америке тоже кто только не живет, но название Америка, американец такой нет национальности.
Но У аварцев было россияне, царство, Сибирь было. Почему это не государство? Он ведь начал с католиков, то есть опора. Вообще, а самая великая, кстати, США, это так, конец, мы к выводу придем в конце все, что самая великая нация США по ряду причин. По ряду причин. А вообще он с католиков начал, вот ответ, оттуда это общечеловеческая слабость. Он правильно вообще, мы все так думали. Асилдар, скажи мне, у русских есть государство сегодня? У русских сейчас его нет на данный момент. То У же русских самое своего албанское. государства не... Ну, я же об этом и говорю, тоже Кавказская Албания, это, как и Дагестан, это образование государственное. Кавказские албаны такого народа нет. Там было 26 Дагестан племен, не тоже, которые разговаривали. государственное Они все друг друга образование. понимали. Дело в том, что там были родственные языки. Вот, допустим, в Чечне Понятно, есть же но какие-то диалекты. если тебе говорил о одном народе, чтобы этот народ имел свое государство. Понимаешь, о чем была речь? Мы сейчас это перемешали. Мы должны оставаться в одной теме. Тоже в его словах есть доля правды, да, в его словах мужика этого Тесова есть доля правды. Дубурлан, он правильно говорит, что такого образования, я тоже сколько изучал, я же об этом и говорю, сколько я изучал, копал дальше, Кавказская Албания, дошел до нее, до нашей эры в 3 веке, ну, это тоже разношерстные народы, понимаешь, были. Каждого племени там указывается свой вождь. Они там объединяются. Это то же самое, что сейчас Дагестан. Аварцы, даргинцы, кумыки, там, и то лезгины делятся на рутульцев, агульцев, цахульцев. Понимаешь? Но это же все, все местное население. Даже Кавказское, даже это аварское ханство, оно тоже было. Разные там были этносы. Там жили авары, андуцезы и так далее. Смотрите, вот хорошо, вы говорите о чеченцы и ингуши Кавказской тоже вместе были. Албании, Какая разница? но сегодня Азербайджан доказывает, что это их страна. То есть Кавказская Албания сегодня Азербайджан и Ара доказывают, что это их предки были. Да, потому что азербайджанцам отдали территорию Лезгин, поэтому они Это больше даже Не, ну вот, понимаете, это же не какое-то, не было государством какой-то нации. Да, я понял, я с тобой согласен. Я то, что ты говоришь, я согласен. Да. На нее претендуют и Армения, и Азербайджан. Один момент. Абак, дайте микрофон Абаку. Тоже, честно говоря, историю не знаю. Вообще, войн еще, ханят войн, вот сколько мы максимум знаем истории. Вообще, кто первый там, это Дагестан, кто там находился, вот, население, кто знает. Местные народы населяют. Кавказская Албания, и дальше уже как бы уже нет какой-то информации. Есть вот от древнегреческих историков. То, просто пустовала земля или как это, как население, кто-то. Там с бронзового века население есть. Ну, просто протодагестанское, протокавказское. На территории Дагестана так якобы, да, вот на высоте 1815 метров в районе Ботлиха. До сих пор вот там несколько семей живут прямо вот на вершине камней, на высоте 1800 метров. Я у них как-то спрашивал, почему вы здесь живете, здесь вообще смысл? Вы, в смысле, не знаете, что монголы ушли? Что вы здесь делаете на вершине этой горы, на этих камнях? Вам люди пытаются сюда газ провести, пытались, но с обвалом вот этих скалы, вот эта линия прорвалась. Что вы здесь делаете? Что вы здесь сидите? Ну, типа здесь наши отцы, говорит, похоронены. Из каких веков? Вот тут ответ он заканчивается. Но это задолго после монголов, короче, как они заселились на эту гору. Понимаешь, что они там делают? Как ты думаешь, на этих камнях 1815 метров? Живут нечего. Просто, что им там сделать? Нет, сейчас большинство просто в крупные города переезжают, в горах мало кто остается.
сумасшедшие Мне, католики пришли к такому выводу. мне просто интересно, вот это же все равно большая территория, сейчас если даже сравнить Чечню, это большая территория, там же все равно кто-то, неужели там не осталось историческое что-то, камень, как вот предыдущий сказал, вот в горах, в скалах живут, где отцы жили, деды жили. Неужели там не осталось ничего, артефактов, как говорится, вот, кто первый там أبا إكيجو заселялся? أتو با ترتي قاعد نصا تاتح النسو Ну, так ليرسو متى осталось, أصلا بحر осталось. ليرسو تير هو ميتشا هوكش دوي تنير عرضة هذي يشخودي Он يشدو إسلام вообще بحي بوين первый тективина из истории, он схож, он цагам да дуйчига первый хадина вахена, что он цане хош. سون هوش داس أما إسلام بحي سو حلو تشينا مشينا سو حلو تشينا سيوها والبي بين اشتا حالات والبي اشتا برتيجا بس نيق هلو دي حلو السباحي سو حلقاتش تيجا حا تقي فريت خصوصا بارتا نو إسلام بحي إسلام بحي عدو إس طوقش عدو إش دول حل شو خذ حديش عش حاجة وين نشكا وين قشو وسكليبشي أو شي تيجا دقو أو شيسنا تيجا دقدوال متجي أتهم بقدر دي جيم واحد سبالش تيجا قش كيش نشتا تحيجر سو مثلا سو نوتشي ودي هنا خذ حديش بطي أو بحي بول بس يقعد واحد إذا بقي ناخ بول شو هديش يعني دعمو بون منقول شو عم تدشو شو ده دقلر ديش عشتو هاش ده دقلو شيء قزاد عدوال نبار تسوي Важно, братья, не сумма, а произведение цивилизации. К выводу приходят мудрецы. Важно произведение умножения. هو إيش نقع ويست مهوليا ميو تخويتا حقوان أنا شتخي غير سمخيت تجيم مش Veži soba أنا dešal. يستلا Вот Аших Ашик Хаба, Таджим Хатташ Девай. А следар, и Доберян, я как понимаю, вы из Дагестана, да, оба? Да, я родом из Дагестана, Даргинец. Окей, у меня вопрос просто. Вы, наверное, лучше знаете внутреннюю кухню сегодняшнего Дагестана. Вот... Я не знаю, я 4 года не был, я знаю, что перебил, я внутреннюю кухню. Я тут всю жизнь жил. Окей, смотри, тогда вопрос со своими земляками, поэтому как бы да, именно Дагестан, внутреннюю кухню, я не знаю. То, что с друзьями, там, с родственниками общаюсь, и все как бы так внешне, поверхностно. Ну, это тоже достаточно. Я на эту тему могу ответить. Мне просто интересно само настроение сегодняшнее в Дагестане, у людей, у народности, у населения. Вот скажем, например, настроение я закончу. Очень религиозно настроенные, именно религиозно настроенные, как бы ислам у них настроение сейчас. В основном тенденция идет исламизация. Ну, это понятно. Но у меня чуть другой вопрос. Сафари, короче. Можешь спрашивать, я тебе отвечу. Я тебе отвечу, друг. Я извиняюсь, там минута, я просто по-чеченски выскажусь. Шен это была. Учу, хочу верки на буйца, каечи, царигубныш талилуша, ой, сакиеч группныш, каечо, разные, темныш, кахул. Хуза гыллака, хочу велол, стега, гыллак духал, хуатцадыч, не истачун, там, да, соца умничать давай. Умничать давай. Да, не стоишь, просто квардин дерешь, да. Я просто, чтобы наши вот, друзья тоже, наши гости, чтобы в курсе были, тут я просто разъяснил, что дело в том, что у нас часто вот там дагестанские какие-то гебнюки, да, там чеченских, нам самим достаточно, какие-то дагестанские тоже гебнюки заходят там по группам и
вот эти, через эти идеологии религиозные, создают вот эти провокационные там ситуации и так далее. Поэтому вот чеченцы там часто вот такие это воспринимают, короче. Какой-то ублюдок там создает вот эту, ну, такую провокационную ситуацию, и вот это начинается. Просто чтобы этого не было, я на чеченском языке сейчас как бы высказал, чтобы тоже как бы в курс поставить, чтобы мы относились, можно вопрос? чтобы мы с уважением относились друг к другу. Можно. А вот ваши сами чеченцы к вам как относятся? Они не критикуют ваш образ мысли? То, что вы настроены против ислама. Настоящие Да, чеченцы. момент. Тут против ислама настроя нету. Имеется в виду, если сейчас речь идет о Чеченской демократической партии, то Чеченская демократическая партия не преследует интересов борьбы с исламом, с иудаизмом, с буддизмом, ни с одной мировой религией, ни мировой любой. У нас в государстве есть статья 43 для этого, что каждый гражданин Чеченской республики Ичкерия имеет право исповедовать религию, какую он хочет, или не исповедовать никакой. Просто... Я это уважаю, это свободомыслие называется. У нас такого в Дагестане вообще нет. Вообще никакого свободомыслия нет. Нет никакого национального интереса. У нас тоже это пытаются нам внедрить, да, вот через этих шпигунов всяких, там, через провокаторов, через пропаганду вот эту. Ну, мы как бы боремся с этим. А так вот здесь есть разные тоже участники, которые там реально борются там с исламом и так далее. Ну, у разных людей разное мнение. Также здесь есть какие-то часто участвуют в группе там. Мы тоже всем микрофон как бы даем, тоже вот эти сторонники политического ислама и так далее. Поэтому как бы, ну вот такая ситуация, я просто объяснить, да, что здесь борьбы с вот этим религия нету, но то, что нам пытаются нашу конституцию нашего государства в угоду русским сейчас там как-то поменять, да, сделать, создать такую среду благоприятную для русских спецслужб, да, которые там на мировой арене с позиции этих, ну, как бы людей, которые борются там против международного исламского терроризма, вот с этих позиций мочить, как бы, чтобы все 300 тысяч убитых нашего населения, нашего народа, вот эта оккупация нашего государства, чтобы оправдать все это, пытаются вот эту вот позицию занять, как бы, тех, кто борется с международным исламским терроризмом. А вот этих дебилов в нашей среде, их подстрекают, чтобы они высказывали вот эти вот для русских угодные вещи. Да, мы типа действительно здесь международные исламские террористы, которые хотят установить халифат, насиловать наложниц, там, я не знаю, насаждать вот эти всякие дебилизм свой и так далее. Ну, это для нас непозволительно. Мы вот с этим боремся в своей среде, то есть такими общепринятыми методами. Ну, вот как-то так, для информации просто. Я понял. У нас, кстати, вот среди молодежи много таких каких-то повернутых на религии, радикальных. Но вот среди старшего населения они более все образованные, они понимают, что есть плохо, что есть хорошо, более умные, можно так сказать. Но вот молодежь прям, я не знаю, что с ними, они не занимаются образованием, саморазвитием или чем. Но почти все радикализированные, это очень ужасно, что творится. И никакого свободомыслия, инакомыслия вообще нет, ноль. Да, еще добавлю, кстати, да, вот здесь живу сколько, да, уже времени, уже 8-9 год, и сюда прибывают люди через Мексику, как бы, да, вот ребята, которые, ну, вот-вот новоприбывшие. Очень сильно ментально отличается от того, кто до этого прибыл, кто здесь, например, по 10, по 15 лет живут. Очень сильно ментально отличаются. Они сюда прилетают, в эту страну, ну, можно сказать, как бы, да, такую светскую, да, христианскую. Мы не отмечаем там Хэллоуин, начинают здесь пропагандировать против Хэллоуина. Вы что, для чего прилетели? Чтобы здесь свои порядки устанавливать, что ли?
Человек заранее, или вот, ребята, которые там в первый раз в Сан-Франциско прилетают, там, они видят, там есть улицы, да, Сан-Франциско, там, где ЛГБТ, прям улицы свои у них, где там у них флаги, там прям вся идет эта движуха. С Асилдар, таким ты сейчас удивлением они минут там все 10 назад порицают, сказал, как что говорится, ты 4 года там не был дома, сейчас говоришь да. 9. Это вообще где находишься, блин? Определись. Он Не, я американец, 4 года американец. Нет, я прилетал, я как бы, да, ну, был в Махачкале 4 года У них назад, там а так десь за 2 здесь, летит, походу. не, а так здесь живу уже 9 год. Здесь. Я попросил с уважением здесь общаться в группе. Просто кто будет нарушать, да, как-то не будет Алло, соблюдать правила, там, я уважать друг здесь, друга, я буду отключать микрофон. я здесь впервые, не знаю, что здесь происходит и как это все происходит здесь, ребят. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи нохчевус. Хочу одну фразу сказать, что может понравиться кому и нет. Санох чего, и я за Украину и за Израиль. И в демократической Ичкерии я бы, например, мое мнение, не хотел бы, чтобы управляла прям как государственная религия и политикой исламу нет места. Мои убеждения такие. В Ичкерии нету места исламу. Маршво, Маршо. Соломон, sen arbočo sam de verona, bjahmo bila. Подозрительно, дорогой. ورات قزعوة Дал где мяч, ты лерас, да, бяхмо билает. В Да, смысле, в твоем понимании, как бы не должно быть места исламу. Ты вот так выразился? В Он чеченском должен государстве. ислам бусул дина стега джагча хилдешту из-за именно сейчас я правильно сейчас формулирую свои мысли. На государственном Ислам уровне вот есть Бог. на Это государственном уровне ислам не должен управлять. Он правильно сформулировал, просто Ибраим немножко не понял. Я не услышал. Демократия, религия и демократия. В смысле, не должно быть в Ичкерии и Ларцу. Ичкерия это государство. Да, людей не должно быть за религия не должна управлять государством. Не должно быть государственный Бог, ну просто замени слово. В Ичкерии должен быть, да, демократия должна быть в Ичкерии. Я к чему это, в принципе, привожу? Сейчас хочу к своей мысли свои немножко коротко изложить. Когда к приходу к Кавказу России, когда мы были, как же по-русски, блядь, атакованы или как-то мы поработили к моменту прихода к власти туда Русни на Кавказе, да, модернизована. Не должен быть в любом случае Муга? Да, çok öyle Гризон. Сам вообще честно, или меня с толку спился. Мегаса, он тогда райох вернулся, но зайду я опять поделюсь просто мыслью, адика. ماش وول رضوان هون ماش ويقوشوا شو ما يعني استغلا قوشوا يعني برضه كيو اشتري بواحد я просто что не истакипер Рضван Эльчун я там прослушал видимо но я просто хотел понять что ему вы говорите вы просто у нас в государстве есть статья 43 против которой мы не можем идти и вообще общепринятого в мире никто человек, ни одному человеку не может запретить верить в того или иного Бога. Это вообще против человечного, там всего, против самой природы. Спендел и Гумштадт, как бы, чеченские демократические партии, но ввиду того, что происходит в нашей среде, мы полностью вынуждены открыть глаза своим соотечественникам. И все вот эти вот дебилизм, которым они занимаются, это надо прекратить. То есть расчехлить тем или иным способом все вот эти вот вред, вот эта гадость, вот этих всех идеологий. И человек должен верить
там между собой, между ним и Богом должна вот эта вот связь устанавливаться, а не чтобы это навязывать там кому-то или посягать на свободу других. Демократия, в общем. إبراهيم دالا شو أرجع دين دو قميلا اشتاع ويست خلوات شو تعبان ريمارك تقوى سرس ديك Не микрофон, а я колесо. Моя позиция совсем непоколебима. Ой, в ночь был все-таки бомбок чабых и тайных. وهون غاز المعتقل شغال شو Ой, гладуш. وهون Я так понял, что помимо чеченцев, то здесь на чате в голосовом сидят еще некоторые другие народы, правильно, да? Моя позиция, лично как ичкерийца, чеченца, она непоколебима. Я за Израиль и за Украину. Ну, хорошая позиция. Сегодня в борьбе. Я считаю, что она очень такая трезвая, потому что мне приходилось с ней сталкиваться во многих пабликах, да, в голосовых и не только в чатах. И я ее отстаивал. Потом понял, что бесполезно. Люди, которые кремлевским вот этим пропагандам зомбированы, людям чего-либо доказывать нет смысла. И все вопросы сейчас решаются на поле битвы Украины. Победа Украины – это наша свобода. И плюс элиты ведущих стран пришли тоже к неизбежному выводу. И я считаю, что именно все вот эти все конфликты, как после окончания Второй мировой войны, когда Советский Союз создавал, потом замораживал по принципу разделяя власть во многих конфликтных вот этих на полях, да, и, да, не будет России, все будет мир на земле. Решится вопрос израильский, который подталкивала Россия с вот эту вот Иран. Да все вопросы, все горячие точки, они решатся спокойно. А если бы не Советский Союз, этот Израиль вообще существовал? Нет, послушай, вот сейчас Россия, если пойдет, если Украина ее добьет, я вам отвечаю, что израильский вопрос, он решится. А как Украина добьет ядерную державу? Вряд ли сейчас Украина в таком положении находится. Я говорю на поле битвы. Она же ее добьет. Вы вспомните войну в Чечне, когда Русня напала на Чечню, не имея мировой поддержки, вообще никакого оружия. Война сама, вы помните историю, да, с этой войной, насколько она затягивалась годами, и практически мы эту войну победили. В этой войне мы победили. Мы взяли за шкирку, суку, эту русню, посадили за стол переговоров, заставили подписать. А чего вы взяли, что сейчас Украина с мировой поддержкой не победит русню? Обязательно можно победит. сказать слово? Говори, Ризван, 10 баллов из 10 баллов. Можно добавить одно слово? Единственное различие между нами и украинцами в том, что наши бойцы перевели войну на территорию России, а Украина этого как бы тоже делает через вот эти ДРГ, Русич, там, точнее вот этих Свобода России, Легион России, вот этих. Но там у нас была конкретная операция с захватом целого города российского, и на весь мир, как бы, это уже вот такое дело, различие между нами есть. Если на это решаться, то, возможно, если они усилят вот эти с Легионом России, ДРГ, вот эти на территории России спецоперации, то в таком случае возможно. Но так, на территории России война, конечно же, это затяжная борьба. В таком случае это уже детали. Главное для нас с вами это победа Украины. Ризван, Машволь,
То, что ты сейчас все сказал, и мнение, и твоя позиция, Сурхо. Ризван, Ховистел чулта, микрофон выключай свой, а то эхо было. Проблема. Я просто хотел сказать, что все, что Ризван говорит, это также мнение большинства в этом чате. Просто ты, наверное, первый раз зашел сюда и только сегодня послушал. Если ты старые чаты послушаешь, мы также того же мнения придерживаемся голосу. Ризван, Ховистел, что она микрофон включай, выстел чулта выключай. Смотрите, маленькая вещь. Любой человек социальный. Люди даже с крокодилами в озере купаются. В Google забейте, вот посмотрите. Даже гиена, все социализируется. Человек мега социальный человек. Плюс гордость позвоночное существо гордое. Мстительное, гордое. То есть социальный, романтично. Разумеется, все люди вот такие. Это не все люди вот такие. Кому-то это очень сильно мешает из-за того, что они захвачены просто. Мы все то есть социальные, а во-вторых, романтичные. Все. Это общее. Да, Русня огромную работу за эти 20 лет проделала. Удийца полностью коррумпировала все западные правительства. В течение 20 лет они занимались тем, разлагали так называемую западную элиту, начиная Клинтон, Кэмерон, Расмуссен. Все эти люди были куплены Русней. 99% элиты в Западной Европе и в Америке были куплены. Даже Клинтоны попались на $172 миллиона. У них были какие-то денежные вливания в их какой-то бизнес с Русни. Так она, Русня, это просто ужас. Она окутала здесь. Вот я с Муждабаевым соглашусь с этим. Никакого еврейского заговора не существует. Ни армянского лобби не существует. Никакого лобби нет, кроме русского лобби. То через проституток своих, то через деньги, то кого деньги не смогли, через шантаж, кого убили. Дедуктяр. Уздалыштек. Везде куплены земли, куплены виллы, чиновникам куплены квартиры, виллы. Это просто ужас, как они окутали. Там мило сопротивление, финансовые круги целые. Министр финансов была на Франции, по-моему, Лагард был, она сейчас, по-моему, в МВФ главной фигурой является. Она уже сопротивление начала делать. А куч болуш букаш массу. Это просто ужас, шпионаж, это убийство. Благодаря вот этой скотской элите в начале, конца 90-х и начале 2000-х и потом они через них своих преемников посадили на должности. Это просто ужас, если они не вычистят эти Авгиевы конюшни от Русни, ничего здесь не получится. Тут сильнейшее сопротивление идет не столько военная, сколько политическая и финансовая структура куплена Русней. Конгрессе Конгрессе Гучел. Конгресс полгода не давали даже на голосование поставить вопрос. Сами они называют эту группу группа русских, как они их назвали, вот этих группы, которые русские представители Путина в Конгрессе США их называют уже открыто. Они разложили общество. И этих леваков, это же бывшие левак, подконтрольных Алмаму, они ЦК КПСС их деньгами снабжала всех леваков в мире. Они их под крыло опять взяли, и леваки с исламистами сегодня объединились. Этот дагестанец, он правильно говорит эти вещи.
Барик, Левак, Шмаповод, исламист, что они, Сюсюка, Цедеш, через них они проводят эту грязную политику здесь. Тут очень большие проблемы на западном полушарии. Еще хотел поделиться с недавно увиденным одним телевизионным каналом на ЦДФ. Я сам из Германии. И там они сравнивали съемки 37-го, то ли какого-то года, гитлеровский марш в центре Берлина. То ли он в 33-м, то ли в 37-м проходил, черно-белый. Сравнивая этот сюжет, сравнивали тот марш, который проходил в Кадыровской Чечне. Черно-белые одежды, все вояки и многотысячные поддерживающих своих родственников, пришедшие на этот митинг, на тот же самый марш, так называемый. Вот. И вот это вот подобие зигования Ахмад Сила, выкрикивание, плюс немецкие зиги, сравнивая это, Вала была кенти, эсмекта царих, что длаг, хотя легкая мадас и гичулте, и сурт. Ты понимаешь, они зря уводят от русских, они все время стараются вот эти из агентуры, Русские русскими, они понятно, от русские русских уводят ладуаться минут. Ну факты же есть, факты. При чем Это тут не факты? выдумки, факты. Это Кадыровская Чечня, это русня все. Там ничего чеченского нету. Ну, на Это том все русские митинге военнослужащие. вы видели этот же сюжет? Все, многие из Да вас, тебе я его любой не видел. сюжет можно Я его показать. видел, Дело не в сюжетах. Дело в том, что это кто показал фашистов 1933 года, нацистов, национал-социалистов немецких, и кадыровцев, им надо было показывать московские эти, где зигуют действительно, они Ахмад Сила говорят. Они уводят, целенаправленно уводят внимание от русни, как папка римский, педофил этот. Они целенаправленно занимаются обелением русни и хотят спихнуть, ищут козла отпущения. А козел отпущения сидит там в виде халифа на час в Чечне, назначенный, выбранный и назначенный русней. И ничего общего нету там, забитые, сидящие в концлагере люди. Есть одно маленькое примечание. Человечество всегда падало, синусоидально поднималось и падало. Мы падаем исключительно для того, чтобы подниматься. Предела достигли, падаем. Мы падаем, то есть там все нормально на самом-то деле. Бог существует. Так что продолжайте нормально. Питер, Артур, хамовер висталош, висталон. Да, мне придется с небольшим запозданием, перебили, но не страшно. У меня уже иммунитет от этого вырабатывается в этом чате. Тяжело говорить, постоянно перебивают. Я хотел добавить к словам Рамзана касательно победы Украины. В целом я согласен, но стопроцентной гарантии того, что победа Украины – это панацея всем нашим чеченским проблемам, нет. Поэтому я бы все-таки рекомендовал еще один пункт к этому. На Украину надейся, а сам не плашай. Нам бы вот такой режим тоже не помешал бы, и как-то в этом направлении иметь какие-то свои соображения было бы неплохо. Не факт, что победа Украины будет панацеей нашей проблемы. Артур, позволь мне тебе напомнить, 2 дня назад, может быть, ты тоже, наверное, в курсе, что была резолюция Совета Европы и в парламенте европейском, что деоккупация российских так называемых народов, что Россия их оккупировала и использует сегодня на Украине в войне как пушечное мясо. Я это рассматриваю как вот такой хороший звонок на ближайшее будущее. То есть я к тому, что если Украина победит, я думаю, этот процесс уже как бы запущен, он просто так не остановится.
Согласен полностью, ты прав. Я просто добавил, что это не гарантированно, что с нами, что нам вот 100% будет так. Даже если помните, по-моему, осенью прошлого года в Раде был принят какой-то, не закон, но какое-то вот было постановление того, чтобы признать Чечню оккупированной территорией. Это было круто для нас, это прям как бальзам. Да, Артур, они признали это, Да, это вообще было круто. Я так не ожидал, это для меня был как будто вот еще раз солнце взяло. Я не ждал такого, я просто офигел от этого. У меня такой полет в этот день был, я воспрял, думаю, ну вот это да, здорово. Хотя, казалось бы, им вообще не до нас. Это моральная поддержка нам была. Да. И казалось бы, им вообще сейчас не до нас, а они все равно... короче, было приятно, что я тут развожу сопли. Приятно было. Ну, понятно, это так бы отдельная тема. Даже это, я боюсь, не гарант того, что победа Украины принесет свободу Чечне. Я к тому, что нужно как-то и самим тоже что-то надо делать для этого. Как и что, отличный вопрос, понятно, точно, никаких силовых, радикальных нет, просто хотя бы понимать, чтобы хотя бы какая-то свежесть в голове была, хотя бы просто, когда будет момент, чтобы мы его хотя бы ментально, интеллектуально не профукали, как это было после победы в Первой российско-чеченской войне. Мы его реально профукали глупостью, не теми лидерами, профукали, это же факт. Вот чтобы сейчас, второй раз, когда будет шанс, он даст Всевышний, даст Вселенная, он обязательно с нами случится. Вот чтобы его не профукать. Быть к этому готовым интеллектуально. Нужно как-то это решать. Артур, действительно, киетам болш, дючду. В стороне, кидек ду вейбеш, как нам с ними быть мог что там надо сделать? Лауреатик додает без лауреат, туйчун додает без мысленно турбает. Нашидеш лауреат самар буйсын мадарицу цахдой 100% гул кырдук. Лауреат именно цусан. Украин тюлон шхена. Нукчари иллюзий доверию, ой цабер шбац пророссийский бегш. Цари иллюзий доверию лехес он Украин тюлш и разки ишен шхена. Так дисме гойка радух, ой авендал дирду. Элла анонимус, я чего боюсь. Абак, Табарила. Ажла, я больше всего боюсь, вот когда хаос начнется после распада России, я уже в возрасте человек, я знаю, союз Юхшана, он более-менее интеллигентно развалился. Потому что к нему было отношение нормальное. Союз не ходил вот так бесстыжо, никому не угрожался, а явно, да, мы разбомбим это, мы атомное применим, все оружие применим. Не убивал в этих странах, не ходил там, Юхля, да, уже, по крайней мере, бандитизмом не занимался, как Русня. А так она, Россия, и когда она будет распадаться, Волша с Ишем Цаусом будут просто рвать на куски друг друга. Вот с Россией был нах. Богатые против бедных. Раньше-то хоть и богатых, бедных не было, феодального строя, как сегодня в России. Возьмутся за феодалов, потом начнутся разборки между народами. Без НАТО там не обойдется. Да хоть Китай пусть разведет эти народы, иначе массу по всей России. Это 100% Это понятно, но люди хотят услышать, какие конкретные действия будут происходить после победы Украины. Когда Украина победит и выбросит эту оккупанта с своей территории, это же просто так не завершится. Иначе мы в истории нашу уже знаем, как распадались империи. А в основном они распадаются в тот момент, когда происходят крупные войны с кем-то.
Также Австрийская империя распалась, потом и Английская империя исчезла. После двух, первая это мировая война, потом Вторая мировая война. Германская, российская. Да. А там она, Ангушто Сурта, например, выиграла Украина завтра. Это просто не завершается. Потом это колесо уже идет на раскрутку. Пойдут суды. Россия будет призывать ответу. И пошло-поехало. Отсюда пойдет экономика. Даже сегодня все перекрыто. Банковские счета не работают нигде. То есть это все взаимосвязанные предпосылки для распада этой Российской империи. Это уже понятно. У меня другой вопрос. Готовы ли российские народы сегодня, которые находятся на этой территории, готовы ли эти народы своей государственности? Вот в чем вопрос сегодня для меня встал. А мне больше всего интересно, наши соседние народы, они готовы к этой национальной независимости? Есть ли у них там национальное самосознание, чтобы создать это государство? Потому что нам нужны рядом страны, где будет мир и покой. Это уже для нас хорошо. Для нас не будет проблем с ними. Можно я отвечу на этот вопрос? Да, кстати, я вам хотел этот вопрос на самом деле задать. Что происходит, по-вашему, в Дагестане? Есть ли такая посылка? Я сейчас так немножко издалека зайду. Мы тут говорили об истории, о том, что было до арабов в Дагестане. Вот лично в моем селе недавно нашли языческий склеп, дом мусульманский еще. Но вы знаете, как население к этому отнеслось? Ну, хоть они были нашими предками, но они не были мусульманами, так что зачем это все изучать? Зачем эти все археологические раскопки? В общем, именно вот национального какого-то самосознания можно сказать, что нет. Дагестанские народы между собой перемешиваются, теряют свой язык, допустим, там аварский, даргинский, между собой, короче, прям очень сильно. Все почти на русском говорят, кроме там горных жителей. И очень сильно на них влияет ислам. Лично я думаю, если какая-то свобода появится, то Дагестан станет или какой-нибудь мафиозной страной, как раньше было там в 90-х, или каким-нибудь дагестанским халифатом. Ну, были такие примеры в Дагестане, там Кадарская зона и так далее, потому что влияние таких идей, так скажем, очень распространено, в особенности среди молодежи, среди самой сильной части населения. Мне кажется, да, Дагестан уйдет к исламистам, если вот такой распад России пойдет, вот именно Дагестан, он уйдет сразу в исламистское русло, это 100%. 100%. Да, я в этом уверен. Добавить именно об этом поговорить, кстати, хотел, пока нас не перебили, что поскольку там нету никакой объединяющей идеи, там нету, да, даже в Америке была идея борьбы с колониальной Англией, с королем Эдуардом за свою американскую независимость и так далее. А здесь вообще ничего нету. Дагестан представляет из себя вот какую-то территорию, которую там, Персия контролировала, потом Тюркская империя контролировала, потом к русским перешла, теперь Российская империя уже 200-300 лет контролирует. Есть... Ну, вы как понимаете, самый главный объединяющий фактор – это религия. Вот даже когда... Об этом я хочу сказать. Это наша главная проблема и головная боль. Это не только проблема Дагестана, они вот именно вот отсутствие какой-то национальной идеи, как у черкесов, скажем так, или как у лезгин, не давало этому месту как консолидироваться и противостоять каким-то там этим захватчикам. Они приходили, там менялась крыша просто, и опять это население, собранное со всех этих краев, там, империй собрано, оно автоматически просто меняло хозяина. Если бы они действительно за свое национальное зубами грызлись, там, это огромная сила была бы там, сейчас империи, возможно, на Кавказе вообще не было, потому что местные многочисленные народы не давали бы себя покорить. Ну, справедливости ради, мы сражались, вот те же самые аварцы, они там до 15 века точно с арабами сражались. Но они сражались, потому что они были христианами, у них была другая объединяющая вот идея, это христианство, вместе там с грузинами и так далее, они воевали против арабов. Людях. Сейчас есть какой-то, не знаю,
грандиозное, перемешанное из разного населения, называют это почему-то Дагестаном назвали, и вот это придуманное русскими место, территория. Там живут, да, есть там и автохтоны тоже. Я не об этом веду. Вот этот, поскольку там вакуум будет, вот Русня уйдет, у Русни есть какая-то идеология. Она была коммунистической, там, теперь у них она мафиозная, кремлевская мафиозная, с этим первым каналом телевизора. То есть русские в любом случае экспортируют свою культуру в Дагестан и таким образом, да, подчиняет его или сферу своего влияния русского мира вот таким способом держит. Это обычное дело. Вот уйдет Россия, действительно у Дагестана, у этих разных народов объединяющий это ислам. Это, ну, то есть и какие-то группировки, вот прям как в ИГИЛе, вот какая-то группировка будет пытаться через ислам. Потому что другого нету. Национальное не сохранено, нету его, короче. А тех, кого привезли, которых действительно большинство, у них и не было его, то есть, чтобы что-то там привозить, короче. Это просто... Я с этим, вот я сейчас с вами не согласен, вы говорите то, что большинство не автохтонов, но дело в том, что большинство как раз-таки автохтонные. У нас единственные есть кумыки, которые не автохтонные, и все. Остальные все автохтонные народы. Так, тюркские, у вас большинство персов. Кто у нас? Объясните, кто у нас персоязычный? Это скоро выяснится, кстати. Генетический анализ будет, это, как это говорят на английском, mandatory. Через, скажем, 10 лет, через 5 лет, через 15 лет, вот ты должен будешь обязательно в чисто медицинских целях полностью твой генетический код будет в компьютере. У всех людей. Язык-то у нас дагестанско-нахский. Ты меня прибиваешь. И когда ты нажимаешь всего лишь вот эту кнопку на компьютере, там, и он этот искусственный интеллект поищет, пошукает, как украинцы говорят, и скажет, кто откуда пришел. Там разговора не будет просто. То есть вот тогда мы выясним с тобой, кто действительно там автохтон, не автохтон. Не из-за того, что я там забираюсь кого-то ущемлять права, там, ты не автохтон. Я говорю, американцы же не автохтоны, ничего, я не отношусь плохо к американцам. Точно. Я просто говорю, чтобы вот не вредили таким способом, придумывая какие-то мифические, потом меняя что-то там, шило на мыло, и таким способом. Поэтому мы сейчас в данный момент там сам черт дорогу разберет. Единственное, мы можем какую-то логическую цепочку провести. Представь, автохтоны как минимум больше 2000 лет должны на Кавказе жить. Вот Дагестан, возьми какую-то небольшую национальность, там 2 деревни, 3 деревни, там, несколько тысяч человек. Как ты думаешь, сколько их было 2000 лет назад? И как может близко оказаться народ, у которого совсем другой язык, и они так 2000 лет существуют, и все время у них разные языки. Через третье село какие-то другие люди, у которых еще третий язык. Так не бывает. Это явно показывает искусственность этого процесса. Что куда-то людей навезли, и это разные народы были. То есть 2000 лет жили в одном государстве, ты ассимилируешься с теми. Тесла. У одних аварцев 4 разных языка. Но дело в том, что все эти языки, они родственны между собой. Если даже они отличаются, то в основе корень-то один. Даже у тех же даргинцев и улакцев, у них язык между собой похож. Хоть мы друг друга не понимаем особо, но корень языка один. Тогда вопрос. Представь, это как с нашими соседями, грузинами, кстати, тоже. Представь, что ты говоришь, что у них одинаковый язык был. И вот живет село вот здесь, короче, и, не знаю, в 500 метрах или в километре, или в другое село, и ты говоришь, что живя вот так, у них через 1000 лет язык разделился, что ты сейчас говоришь, что они родственны. Понимаешь, в чем здесь проблема? То есть обратный процесс только происходит. Не бывает, что вот живут 2 деревни, и что у них язык расходится через какое-то время. Наоборот, это показывает, что у них были изначально, что у них изначально были разные языки, но из-за того, что они несколько столетий рядом жили, вот так из-за этого у них языки стали похожими. Это классическое произошло, что в Грузии, например, что вот это картвельское наречие стало доминировать. А изначально это разные народы. Ну, генетика вот вообще при чем? Вот вы уверены, что вы на 100% считаете?
Я сдавал генетические Добрый анализы Влад. в Америке. Можно вот я вот антитеррор отправлял эти данные все. Я сдавал, и матери брал. Она когда в гости прилетала, я у нее брал здесь тоже. Это не... В том-то и дело, что единичные случаи ничего не дадут. Когда он обязательно... Нет, я просто раскрою, я вообще как на этот канал попал вообще из-за этих генетических анализов. То есть не из-за политики, там вообще там Украина, Россия и так далее, да. Я сдавал вот эти анализы. Нет, я сейчас скажу, какие анализы показал, какой результат. Показал 70% плюс-минус, короче, да, у меня, у матери, еще у одного аварца, я брал чистокровного аварца Сумадинского. Плюс-минус показало 70% территория Турции, вот ближе под Арменией, которая Турция территория, 70% плюс-минус, и 30% плюс-минус, от 20 до 30% показала Шотландия, Ирландия и Уэльс, вот эти три страны. Вот так показал. У меня эти данные все есть, антитеррор. Ну вот, ты аварцев знаешь? Ты аварцев знаешь, знакомый? Он подтверждает, Я аварец. не отсюда. Да, он говорит, что нет, он аварцы, это такого народа нет. Авария это была высокогорная часть Дагестана. Кумыки это нижняя часть Дагестана. Авария такого-то нет такого. Авария это Маруа, самоназвание, это самоназвание означает житель гор. У них там есть андоцезы, у них есть там, которые другая авария, которые более чуть-чуть темные, пигментация идет. Там вообще разные абсолютно этносы живут в горах Дагестана. Аварцы это всех соединили, эти Даньяу, там и коммунисты, большевики, всех объединили. Там. Андийцы себя аварцами не считают, андийцы, например. Они вообще... Короче, АС-1, можно у тебя вопрос задать? Можно. Ты кто по национальности? Ну, это не проблема, если ты скажешь. То я даргинец судахарский, у меня отец, получается, даргинец судахарский. Да. Я просто интересуюсь тоже. И эту Y-хромосому, по Y-хромосоме ты посмотрел происхождение? В какой гаплогруппе ты? Гаплогруппу не смотрел. Я смотрел вот именно, которая территорию показывает. Да. Вот у меня показалось 70% биг-тест не проводил. Да там не биг-тест. И гаплогруппу ты не проверял, да? А есть какой-нибудь этот список дагестанских народов, где можно посмотреть? Он имеет в виду последовательность. Гаплогруппы, я так примерно знаю, что там у аварцев до 80% доходит J1 гаплогруппа, у даргинцев, там, например, у кубачинских даргинцев до 99%. Можно я добавлю, что знаю по этой теме, коротко? У Тесла сказал, что у дагестанцев большинство не местные, не автохтонные. Я с этим не соглашусь с ним. У Тесла нет, это просто актуальная дата, наверное, по генетике. Я тоже. По генетике дагестанцы, как минимум 60% нынешних дагестанцев, размес не только аварцев, всех народностей, которые там живут, являются местными. Это древняя G1 гаплогруппа у них, местная кавказская. Это присутствие этой гаплогруппы на Кавказе, на Северном Кавказе тоже это ближе там 6, 7, 8 тысячам лет, как минимум, если не больше. У кумыков, ты сказал, Дубурлан, по-моему, сказал, да, что у кумыков, я сказал. все пришли. У кумыков тоже это гаплогруппа, и J2 гаплогруппа, у них как минимум у кумыков половина местные. И остальные, вот у остальных, вот если мы посчитаем вот процент, да, где-то уберем 60% местных дагестанцев, вот эти 40%, там уже встречаются гаплогруппы, которые больше присущи кочевным народностям Центральной Азии. Это есть сильный замес, есть большой разброс, большие группы, короче, в зависимости от какой народности, но 60, больше 60% показывают местную кавказскую автохтонную гаплогруппу. Кумыки, по-моему, возможно, кумыки это как бы половина там вот этих во время тимурского нашествия оставшиеся на равнине навские племена, перешедшие на тюркский язык, или местные они какие-то другие. Смешались с навскими. Послушайте, они судя по всему, они смешались с кавказским, потому что у них большой процент именно с навскими племенами, которые жили на равнине, потому что у них большой процент J2, которые также в большом количестве у чеченцев. И именно у них есть ветки J2, которые родственны
чеченским веткам. То есть эти кумыки, которые показали G2, видят у себя именно в базе данных, видят у себя в родственников в древности, видят чеченцев. То есть это, несомненно, местное население какое-то было ассимилировано пришедшими. То есть Вот, Сурхо, как раз я поддержу Surho, هم فات антитеррор. يطلع كورسر حلوات просто. Секунду. Вислала. Давай, Вислала. Не, я просто Сурхо хотел спросить, целый ночью проекты, вот такой проект, где можно посмотреть на дагестанские гаплогруппы, есть он где-нибудь? Если есть, скинь в личку. У нас самый распространенный это G1. Прям на всех сайтах можете посмотреть. Да, погодите. Вот я и говорил, Дубурлан, на вопрос. Покопаться, если я потом найду и скину тебе. Ну, Сурхо, у меня вопрос. На каких данных вот это сведения, которые ты располагаешь, то есть имеется в виду, в каком количестве были проведены вот эти исследования? Смотри, тоже. Если я тебе сейчас объясню. Я тебе объясню. Есть, в самом начале была выборочные тесты были проведены. Это было еще сделано чуть ли не в 90-х. Барановский или Балановский был такой профессор. Он это сделал. И у него, и то, что он сделал выборочные эти тесты по народностям, они примерно потом подтвердились уже более массовыми тестами. Уже ближе к нулевым годам люди начали сами оплачивать эти тесты и делать их начали сами эту, народности начали сами вести эту всю эту, как сказать, все эти исследования, сами следить, кто, какой ГАР, какой этот тейп, кто сдавал, и сами базу данных создавать. И вот примерно они подтвердили. Где-то были корреляции, где-то эти были неточные, короче, у Балановского проценты были. Но примерно он был в своем выборочном тесте по Кавказу, он был прав. И это научные работы, это не одна работа, это как бы ты можешь сам зайти, эти тесты, результаты тестов с именами можешь на Family Tree DNA, если ты зайдешь на самую большую базу данных DNA, где большинство на Кавказе кавказцев сдавало свои тесты, ты там можешь по группам тоже полазить, посмотреть, какие-то люди просто поименно свои данные там выставили, и никто ничего не скрывает. И это как бы срез общества всегда. По нему можно общую картину себе всегда представлять. Здесь еще люди кумыки, эти кумыки, это при Тамерлане, когда пришел, это те же кадыровцы, которые там остались на равнине. В течение 50 лет, пока мы в горах от них скрывались, эти язык забыли и стали верноподданными такие той русской империи. Корсар, мы не знаем этого, малыш. Ты махвал сразу. Да, Корсар, но весь народ вот так говорит, видишь. Я свои мысли говорю, мне кажется, они очень похожи. Я свое мнение скажу, как бы, я думаю, что народы Кавказа, вот они произошли от хурита-урартов. Мое мнение такое. Я на нем стою, как бы, да. Дубурлан, какая-то часть возможно. Какая-то часть. Не, хурита-урарты это не оттуда пришли на Кавказ, а именно индоевропейская ветвь анатолийская, которая наоборот с Кавказа направилась туда и первое государство хетское построило. Ну да, я склоняюсь к тому, что хуриты и урарты на Кавказе, вот первые люди были вот эти вот с ними связанные, как бы. Да, я научные статьи сейчас читаю, там так и обозначается, то есть это анатолийская ветвь индоевропейская, это как бы обозначается, что с Кавказа именно. Самое точное, наибольшее у всех ученых, точнее, наиболее вероятное, как бы, это вот Северный Кавказ, и первая ветвь уже направляется именно туда.
Можно я спрошу? Здесь говорили то, что в Дагестане много ираноязычных, но у нас вообще ни одного народа нет ираноязычного. С чего это вообще взяли? Есть тюркоязычные. У лакцев чей язык? Осетины на Кавказе ираноязычные. Но не дагестанцы, в Дагестане нет ираноязычных. У лакцев чей язык? У лакцев относится к нахско-дагестанской группе. То же самое, что у такое даргинцев и аварцев. дагестанской группы? У нас вообще нет никакого, ничего общего с дагестанскими языками. Есть. Это один протоязык общий кавказский. Подождите. Я с этим вопросом разбирался. Это аварские все языки, они полностью имеют с нашим вот один корень, они похожие языки. Я там брал целые пласты слов, и самые важные слова полностью почти что идентичны с нами. То есть никак мы отвертеться от них не сможем. Это научные данные. Аварский просто смешался с арабским. Аварский смешался с арабским. Хамис, подождите. Если в аварском языке есть там сходство, то в Дагестан входят и тюркоязычные, и ираноязычные. То есть нельзя называть... Ираноязычных нет вообще никого, друг. Сейчас мы выясним, подожди. Нельзя называть группу нахско-дагестанской, если в Дагестане тюркский язык используется. Не, Тесла, ты не понимаешь группировку. Надо называть нахско-аварскую. Тесла, не только аварскую. Там аварцы, лезгины, даргинцы, лакцы, там кто угодно. Секунду. Да, там Тесла именно в Дагестане очень много разновидностей вот этих племен или народностей, которые таким же образом, как и аварские, схожи с нашим. То есть сказать нахско-аварским было бы неправильно, а сказать нахско-аварский, лезгинский, даргинский – это слишком длинно. То есть это полностью научная работа. Нахско-дагестанские языки, это, по моему мнению, оно полностью правильно. Пару слов в дагестанском языке похоже на чанский, это не делает нахско-дагестанский язык. Если я слушаю любого дагестанца и не понимаю вообще, о чем он говорит, какое сходство может быть? Счастье. Если ты берешь корень слов самых жизненно важных, солнце, огонь и так далее, самые древние слова. Именно в этих словах ты находишь с ними сходство. Понимаешь? У вас как будет огонь? У нас будет ца. У вас есть у нас то же самое. Дубурлан, и вот у вас на даргинском и аварском один как звучит? Ца. Просто ца. А огонь это ца. У нас то же самое. То есть на даргинском? Два это, Л. На даргинском. А имя как у вас слово? Имя как переводится слово? Как звучит? Просто можно сказать У можно сказать. Да, можно сказать У. Просто вы знаете, как вообще все эти научные работы ведутся по изучению каких-то там групп языков? Допустим, вы знаете, вот индоевропейская ветвь. Там русский язык и английский связаны, это родственные языки. Потому что корни слова одинаковые. Не только. Брат, я тебе и так далее. Я тебе больше скажу. В самом слове, которое ты произнес, индоевропейский, там и индусские связаны. Индия и Англия. Да, я понимаю. Но кавказские языки, они уникальны тем, что таких языков больше нигде нет. Только вот мы самые близкие, и нигде в мире таких больше нет. А вот интересно. Сейчас, секунду. Это наш язык, это протоиндоевропейский язык. Это 100% научная работа. Так тет-на-тет парень мне рассказывал одну историю. Он сам с Кидироси, вот в Тунтинском районе, это дидойцы там живут в высокогорном Дагестане, граница с Грузией. Вот. Он мне рассказывал историю, что его сельчане сидели где-то в Владивостоке, что ли, там в кафе, и за соседним столом услышали речь. То есть оказались, короче, это вообще из Албании люди, какое-то село высоко, вот это Албания, страна, которая в центре Европы.
вот какое-то высокогорное село, у них отличается вот этот язык или диалект, и у них один язык, они друг друга понимали с вот этими дидойцами, да, цезами, которые сивак и диро. Такая история, вот так мне рассказывал парень, да, из Узуста. А С1, у вас как один будет, по-вашему? Я не знаю, я же говорю, у меня отец, мать разных национальностей, и дома на русском говорили. Окей, просто У интересно. них Вот также будет, у них также будет. интересно, у немцев, например, есть слово «цаль». Это означает цифра вообще. Тоже с нашим вот похоже. Так это один язык. Все эти языки, немецкий, латинский, все эти языки и санскрит в Индии, они произошли именно с кавказских языков. Это переселенцы унесли эти языки. Там единственное разделение называется в науке кентум сатер. То есть кэц, с, вот эти различия чуть-чуть меняются у них, а корень один. Вы сейчас договоритесь, что у армян будет испанский стыд. Видишь? Нет, О чем договоримся? Это правда. Древнее динозавров, вот о чем мы договоримся. Тут древнее динозавров быть не может, протоиндоевропейские языки, скажем так, расселились 6 тысяч лет до нашей эры, и все. Дальше нам смотреть, это научная работа, это не мы говорим, и не армянские какие-то, либо другие сказки. Это научная работа западных ученых. Примерно вот Я уже закончил, у меня где-то завтра, послезавтра уже полностью сформированный. Я целые сутки, вот этот месяц почти что работал, собрал все эти научные данные и выставлю. Я как бы читаю их, и тут все это есть. Я не от себя и ни от чего договориться это не говорю. То есть это не то там вот эти натягивания на сову. Тут прямо указываются научные работы, корень выводит. Это академики делают, это не я делал. Но ты же согласен с тем, что вот дагестанские языки автохтонные и чеченские это самые близкие? Абсолютно верно. Абсолютно верно. Нету больше ближе языка чеченскому, чем дагестанские, аварские вот эти языки. Да, у нас есть только один тюркский народ. Это кумыки и нагайцы. Там их не так много. Это процентов, наверное, 10 от всего населения. Это тюркоязычные, они тюркоязычные. Здесь вопрос другой. Да, я понимаю. Понимаешь, Дагестан, он был под вот всякими вот эти гумик государства, которые есть, гумик там, или горное вот это гунское ханство, которое было в Хунзахе. Хунзах, вообще хунз от гуннов слово происходит, Хунзах. Аварское ханство, там восседал хан, который вообще не был ни автохтонным человеком, не был вообще. Сами аварцы, даже у имама Шамиля, которые были, и у эти даже говорили, то, что вот аварское ханство и династия, да, Нуцаби, то, что они не из Дагестана были, это пришлая династия, да, как бы Дагестан просто подвергся вот смешанию с вот этими кочевниками, да, вот ханы, персы, арабы, и вот это вот пласты вот этих вот различных вот государств, которые были иноземные, да, и вот это вот весь сделали бардак. Изначально, да, Дагестан, Чечня, Ингушетия, я думаю, адыги, там вот эти народы Кавказа, они были автохтонными. Просто именно разные кочевники приходили, в Дагестане ханы откуда появились? Вот это вопрос, это никто не ответил до сих пор. Если автохтонные были вот Хунзах, откуда восел хан на хунзахский трон, если хан это тюркско-монгольское слово? Откуда у горцев появился хан? Как если горцы я объясню. Откуда появился хан, скажи мне? Извините, пожалуйста, 3 секунды. Для человечества важно то, что культура и цивилизация это синонимы академические. Плюс, во-вторых, важно не то, что было так обезьяны вообще самые крутые, получается, по-вашему. Важно то, что продукт будет индиго. То есть середину надо понимать. Чересчур там не пытайтесь. Поняли вы, почему культура, цивилизация синонимы?
чересчур. Не, я Не понял, обращайтесь как бы, да, о чем вы. Я имею в виду, неандертальцами. к чему то, что говорят, что автохтоны, не автохтоны, в эту сферу разговор зашел, как бы, да, я имею в виду к тому, что автохтонами там были все народы, которые шли. Просто кто-то Пожалуйста, подвергся больше подожди, 2 ассимиляции, секунды, кто-то дай подвергся досказать. меньше ассимиляции. 2 Вот я о чем секунды, говорю. дай досказать, пожалуйста. И не комплексуйте, пожалуйста, как будто бы вас в угол загнали. Мышка боевую стойку делает последний. Не комплексуйте никогда. Вот это вот угол, мышка, когда опаснее кошки становится, в углу боевая стойка предсмертная. Не комплексуйте. Чингисхан велик, потому что он при своем величии он отдавал дань всем, откуда бы он взял те или иные термины. Да и вообще там еще был ряд, 2-3, как он, истории. То Можно? есть человек. Все, извините, продолжайте. В общем, один интересный вопрос. У вас... Он не вышел, Дабурла? Нет, я тут Ага. слушаю. Есть приветствие на своем языке? Есть, но оно, знаете, как больше спрашивает о самочувствии человека, как ты себя чувствуешь. Но именно вот приветствую тебя, как в русском языке, там, здравствуй, такого, наверное, скорее всего, нет. То есть, салам алейкум заменил, да, приветствие ваше? Нет, у нас есть, мы говорим сиандре, типа, как ты себя чувствуешь в этом смысле. Так часто говорят, но чаще всего, да, сейчас салам алейкум. Ага, просто я почему говорю, вот в нашем языке есть слово маршо. Свобода, да, свобода. Да, свобода, он от мар происходит. Ма – это солнце, и мар – это как бы муж, независимый, свободный, такой аристократ, как солнце, свободный, как солнце, мар. От него маршо, такой же свободы и независимости, как у солнца вам. У нас говорят как бы марш, когда ты приходишь в гости, марш уорил. Уорил – это приходи, как бы. Свободным приходи. А когда уходит там, марш уэль, свободно уходи. А когда кто-то остается на месте, а ты уходишь, ты говоришь марш уэль, оставайтесь свободными. Я думаю, что-то подобное у вас тоже было. Просто с этими, наверное, Нет, брат, забылись. извини, пожалуйста, немножечко, видимо, не понял. Вот у Каспарова спросили, и у ряда там крутых этих, какая школа лучше? Но, разумеется, все логично, по совести ответили. Школа, которая после них была, база, накопление. Ну, а что он имел, во-вторых, а что там имелось в виду? Цивилизация, Ты понял, почему я прививку вам сделал вначале? Культура цивилизации, которая контролировала ситуацию, ты за которую говоришь? Менталитет, мотор, двигатель, ну ладно, все забыли. Можно один короткий пример привести того, что язык, на котором говорят люди, и ДНК этих людей, они не всегда соответствуют друг другу. В данном случае пример венгеров можно привести. Венгеры считаются, они считают свое происхождение от гуннов, да. Действительно так и есть, и язык, на котором они говорят, он пришедший с Центральной Азии. Это история, сейчас я века не помню какие, но они в Европе, в Карпатах, в этом углу отвоевали себе территорию и там поселились. Ну, по ДНК чуть ли не 80 с чем-то процентов это местное население. То есть пришедшие вот эти боевые кочевники, они захватили, полностью переформатировали там язык, свой язык. Да, боевики захватили там язык свой, полностью ассимилировали и распространили полностью новый венгерский язык пошел. А Цубугар Балнаха, люди остались, люди те, потомки тех же людей, кто там жили в Цубугах, они родственны соседним народностям тоже по аутосомам, но они уже венгеры с венгерским языком и культурой, и своей историей пишут, что вот они происхождение от гуннов. То
То есть не надо всегда вот этот язык Эту привязывать. версию разгромить Майер в начале 20 века, сурхолингвисты, если будто разгромили эту теорию, потом они взяли другую версию, то, что они тюрки там с Алтая, новая версия у них была. Нет, ты сейчас слушал, что я сказал? Я сказал именно, что язык был этим принесенными людьми распространен на большую часть населения. Ясно? А Цубугабо, Наха, они, Местное население. да, местное население, просто с новой этой культурой и языком. Аючига, именно откуда пришли гунны теории, с какой точки, были это булгуры или были это гунны, там, и какой из тюркских народностей это был, и теме Аючиг. Ях не берешь, вежели, щедощ, ровно у Теслы, вот пока Тесла не ушел, и пока ваша тема горячая, это вольфрам накаленный до красна, там 2-3 раза кувалдой успеешь ударить, форму задать, опять его в печку свать. То есть Тесла, дядя, если ты слышишь меня, мусорная ДНК хубуараду и того для человечества. Вот объяснить ли, я сам запутался, я ничего не понял-то. Мусорная ДНК и хубуараду вообще. Вот я уверен, вот там... Да, Хитронсон, Бог. Ну, скажем так, 3 миллиарда и бейспейр, английский называется, бейспейр, 3 миллиарда вот этих, из которых состоят наши ДНК, генетические последовательности. Она, скажем так, в каком-то месте вот этого, если размотать эту цепочку, копировать, царь, клеточка, когда делится. Если ее размотать, вот у него там будет участок, например, где твоя форма ушей будет закодирована. То есть она там буквально вот так последовательностью этих 4 молекул закодирована. Потом у тебя будет там, не знаю, как рука, как глаз, как мозг, вот все это будет закодировано. Но поскольку ничего идеального нету, то и каждый раз и копироваться совершенно появляется, брак в процентном отношении там очень он маленький, приблизительно, плюс-минус там на 400 миллионов делений одно неправильное деление. То есть какая-то ошибка там. Буквально просто в этом микромире там пролетел какой-то протон, или, не знаю, какой-то химический, или ион какой-то там возбудился, ударился и вышиб, цепочки ЮР, молекулу одну вышиб, или еще что-то. В общем, в результате этого там появится чужеродный элемент. А если он не заденет какой-то критический, где, например, твой мозг формируется, или там это, то он просто там так и останется, и когда вот эта штука копировать будет, ясен энзим там, указаки фрагмент, японский ученый указаки, когда он будет его считывать, он просто воспроизведет этот бракованный элемент, а ни на что не повлияет, потому что он не критичен в этой ситуации. То есть, если какой-то критичный встретится, то тогда он я уродливый или что-то тебе там без руки родишься, или что-то там произойдет, если повредится критическое. Но если не критическое место повредится, то просто он скопирует этот мусор скопирует, и он дальше передаст его просто. И вот так с течением поколениями у тебя будет скапливаться некритичные, которые не влияющие ни на что, изменения в этой цепочке ДНК. И мы можем назвать их мусорной, скажем так, мусорной ДНК. И часто очень вирусы ШМО действуют. Это не бактерии, то есть это как бы скажем так, не организмы, которые способны делиться. Там, бактерия попала в хорошую среду, питательную температуру, соответственно, сразу же через 20 минут 2 бактерии из нее, то есть елой, сама себя воспроизведет методом деления. Вирус размножаться не может.
Потому что на самом деле и до сих пор спорят, одни биологи считают, что это что-то живое, другие, что это не живое, потому что оно не может себя воспроизводить. Вирус, когда он просто приближается к оболочке клетки, и липидной оболочки, которые это всего жир просто обыкновенный нашего, или масло, скажем так, сливочное такое, то разница в давлении внутри клетки и снаружи в крови, если в клетке пониженное давление хелах, то есть там соли меньше, то этот вирус через эту оболочку затянет вовнутрь. Он затянется, и поскольку он очень маленький, то есть это какая-то цепочка из молекул просто определенная. Вот этот вирус сам из атомов состоит, Бехмабилла? Из молекул. Вирус это РНК. Скажем так, это пол вот этого микроба, но без возможности себя копировать. То есть там нету копировального аппарата нету. То есть это просто генетическая информация, клубок разных молекул, которые в ушах слепились в результате каких-то мутаций или еще что-то. Это там сумма факторов может. Просто с такой юкой. И он он хметик хельещик, а где он должен находиться? В цепочке ДНК, конечно. И он попытается туда вставиться. Чисто как магниты в ушах притягивается, так и эти энзим, белки, если у кого-то какой-то, не знаю, геометрический размер, какой-то зубчик, выступ, куда определенные молекулы могут вставиться, короче. И они как бы лего собираются до царь. Это можно представить себе в виде лего. Раз это ставится, вирус, и естественно, когда вот этот механизм запустится, новый копировать дешь, он этот вирус тоже скопирует. И вирус вот так паразитирует. То есть он заставляет ваши клетки себя воспроизводить. Потом он опять из этого выскочит, астматическое давление увеличится, то есть организм там сахар или вам капельницу, физраствор соленый поставит, и в клетках давление станет больше, снаружи станет меньше, естественно, он выскочит, наружу, и опять уже попадет в другую клетку. И там его снова скопируют. И так ты массивно будешь вирусные атаки. И вот этот вирус, почему я рассказываю про этот вирус, что вот и вирус это тоже мусорная ДНК. Это не твое, это вирусное. Вот по таким вирусам, кстати, можно отслеживать наше родство с животными. То есть, если мы там в их цепочке найдем какую-то вирусную РНК-молекулу. Кстати, Тесла, оказывается, кошка на 90% ДНК с кошками схожа человеческая ДНК, прикинь? И у нас воздействовали определенные вирусы. Нет, если там, например, у нас одинаковые участки заражены одинаковыми. Чтобы быть живым, надо отвечать по двум критериям, по двум пунктам. Кушать и размножаться. Даже ферменты, там расхождение есть. Ферменты не живые, это роботы. Вирусы не роботы. Надо кушать и размножаться, чтобы быть живым. Ты все правильно говоришь. Фрагменты просто, да. Это как лего просто. Оно из молекул просто состоит, и все. И они там просто плавают так. Нужной этой стороной лего повернулась к другой, то она соберется. Как только она примет новую форму, она способна другое лего уже так. И вот так серия этих реакций приводит к появлению вот этих веществ. Сейчас из одного вещества становятся эти. И в конечном итоге мы получаем этот глюкоз, а глюкоза можно уже клетки электростанции, вот эти древние бактерии, которые залезла в нашу рибосом. Это для нее топливо, она там получает вот этот глюкозу и вырабатывает тепло, клетка нагревается, начинает бешено двигаться молекулы, это движение автоматом, это лего быстрее собирается, новые вещества производятся, они выводятся обратно, кровоток, давление повысится. И вот так это все, на тепле. Тепловые машины. Из-за этого генетического мусора и есть основная проблема родственных браков. То есть срезонировать одинаковые вот эти все мутации могут
гораздо большей степени именно вот в мусоре ДНК именно из-за родственных браков. Само по себе, да, те ученые давно доказали, что здесь чистый ген, то это не важно, родственник, не родственник, но обязательно хирмаю мутация, и ты будешь их дальше накапливать, короче. То есть это в любом случае нехорошо. Накопление этих происходить будет с течением времени. Антитеррор. Я хотел объяснить дяде Тесле, когда выскочка вышел сейчас, неважно кто он, возможно мой отец, дядя, тетя, я против него это сказал. Я против него сказал. Вот бывает вот ботаники, а органических минералов не бывает. Кавычки, он не понял, что ты говоришь. Я против него это сказал. Ты все про... уровень высочайший. Антитеррор. Я хотел бы опровергнуть твою научную гипотезу. Это не на сову натягивают, а сову на глобус натягивают. Извини, это было так. Ничего не понял. Можно на сову тоже... На сову тоже можно глобус. Можно и на сову, но обычно гипотеза научная, которая, она подтверждает, что сову на глобус натягивают, а не на сову. Антитеррор, ты это сказал выше в своей гипотезе одной. Ты имеешь в виду, что я ошибся в формулировке этой поговорки? Да, оговорка была. Да, в следующий раз, когда ты будешь на симпозиуме выступать в Рио-де-Жанейро, скажи это так правильно. Хорошо. Благодарю. Еще, ребята, не нужно полномочия природы брать на себя. ДНК, МНК, правильно, неправильно. Все, что в этом мире происходит, все происходит так, как нужно. Так что короче, забудьте, да? Да, забудьте, кто древнее, кто у кого ДНК. Это все блеф, на котором можно зарабатывать деньги. Давайте развиваться сейчас и здесь и сейчас, как говорится. Надо развиваться, а не так. И Тесла, и ты, по твоим суждениям, получается, мой прадед кошка, да, получается, если мы с кошкой разошлись. Тесла, ну как это так? Ты же умный человек, что у кошки схоже с ДНК человеческим почти 90%. Это научно доказанный факт. И надо сначала понять, что такое ДНК. Да, то есть, но Тесла сказал, что можно найти место, где мы расходимся, понимаешь? Он ДНК был, он... У человека и у банана ДНК схожа на 40%, это правда. Кстати, вот. А я думаю, почему некоторые люди как бананы? Он политически это сказал, или потому что хочет пофехтовать, там много причин. Но если он политически, это заглушение. Смотрите, это осторожно, мы уже обозначились. Для чего он это сказал? Мы не можем развиваться, но при этом ты говоришь отрицать науку. Так да, я тоже. Да. Либо другое. Это же не наука, ребята, это то, что вы вычитали. Подожди, ты будешь решать, что наука или нет. Я знаю, что ты сделал, что другое сделал, что я сделал. Я не решаю, что такое. Я понимаю, если ты решил бы, взял бы микроскопом, работал бы 10-15 лет. Подожди. Я не решаю, что такое наука, а вот ты берешь на себя смелость судить, что есть наука, а что не наука. Я не сужу, я говорю, не берите полномочия Бога, полномочия природы на себя, говорю. Что он правильно, брать полномочия на природу на себя брать, ты ж где ты это увидел? Это просто красиво сформулированная фраза, но она не о нас. Хорошо, не буду спорить, как говорил великий мудрец. Схожесть ДНК, там, будь то с кошкой или с бананом, просто говорит о общем происхождении вообще всех живых организмов на Земле. Да. Совершенно правильно.
Кстати, это не противоречит вот этим божественным и так далее, всем религиям и так далее. Успокойтесь, Бая, Ибрагим. И не надо сразу верить. Антитеррор. Он со своим голосом на радио Вога выступает, то есть работает, да. Я приглашаю тебя на одно радио оппозиционное. С каким голосом? Вот этим или крупным? Ну, не, с твоим, который у тебя сейчас есть, естественным голосом. Да, конечно. Да, общем, коллективным. Братья, я для себя, для себе подобных никогда ни слова не скажу. Я всегда для коллектива говорю, что социальный, коммунистический стагвуча на будущее, запомните, в данном случае, смотрите, но уже все, эффект, все, увидите, все, закончилось. В следующий раз. Забудьте, Бая, забудьте. Даргинец, слышишь, да? Да, я здесь. Я хотел поправить тебя в одном нашу приветствии по-вашему. Ты сказал, как я понял, это как вопросительное про здоровье. Это у вас, Да. Это у вас не вопросительное, это в прямом смысле, это как тост озвучивается, это как пожелательное. Нет, у нас есть Дерхаб, а есть Сианре. Дерхаб это тоже как тост. Ну вот то, что ты сказал, здоровье, это не как вопросительное, это как пожелательное. Нет, ты можешь сказать Сианре Уци, как дела? Именно, как по-вашему, волк, как? Постойте, пожалуйста, позвольте мне сказать перед моим уходом. Слышал, да, вопрос? До конца будем слушать. Дайте мне 2 слова сказать, я сейчас уйду. Добрый день, Макайсло, Вистуршин. Даргин, волк, как по-вашему? Бец или бац? Понял. Вот это общее, как по-аварскому. Это общее, да. Как у вас. Понял, все, вопросов нет. Да, и у Лизгин то же самое. Особой разницы нет. Смотрите, я обрусевший человек, у меня нету ни нации, ничего. Ответ, давай. Инти дагдиан вашу, бадагдиза. Ответ, давай, нахче. Деруай, давай. Судя по названию, нация есть нахче. Закон на камелде мера, инсуле амел дитсек, дуа цебеш. Пока ухер гуш бискалита. Можно вопрос к чеченцам? Нас тут много, кому именно. Да, ко всем. Вот здесь же такие мысли проскакивают. Да, здесь такие мысли проскакивают, то что вот вы там смешались с теми, с иными. А как вы думаете, вообще есть какие-то чистые нации, которые вот чисто чеченцы, чисто немцы, нет, такое вообще существует в природе? Нету. Есть аборигены с острова Питкен, они там несколько тысяч лет. А пигмеи? Да, пигмеи там есть, конечно. Да, вот один аналитик какой-то российский, военный, где-то здесь в ролике говорил, что Путин и Медведев от пигмеев произошли. Эскимосы, к примеру, тоже довольно... Это показывают антропологические исследования, серьезные причем работы. Метисация затронула в той или иной степени весь мир. Абсолютно чистых наций нет. Если только, вот как вы сказали, изолированные островитяне, какие-нибудь там бушмены, что-нибудь еще, хотя даже они, наверное, в метисацию. Да, метисация весь мир коснулась. Более того, скажу, каждый человек, Homo sapiens, несет в себе где-то процент, или почти что в основном люди, гены неандертальцев. То есть и с ними смеш. Остальное кроманьонцы, да, все так. Но это у европейцев.
Европейцы и азиаты это несут. У африканцев нет его. Да, негры А чистые, эти кроманьонцы. пятиконтропы есть вообще? Контропы, Ибрагим. древние предки там миллионы лет. Это не связано с этим, ни алитами или кроманьонцами. Позднейшее. Австралопитеки, пикантропы, это все там 500 000, 1 миллион, 2 миллиона, 3 миллиона. По-моему, Кадыров относил к тому, что Никархов сказал. И там боксер говорит, то есть Валуев, да, я об этом тоже вот это вспомнил. неандерталец. То есть у него кличка даже была в английском там сегменте. Неандерталец. Кстати, на стриме Елене Судариковой, очень известный антрополог, это головастая тетка, ей задавали вопрос прямой про Валуева. Неандерталец он, нет ли у него того, что гены неандертальцев в нем слишком проснулись. Она сказала, нет, он типичный кроманьонец. Так что такой вот момент. Ну, там кроме неандертальцев на территории России эти еще более денисовцы, тоже не совсем кроманьонцы. Денисовцы, они же, по-моему, это тут тупиковая была ветка, так же, как и хуманоледи. Это тупиковые ветки, они просто вымерли. С нами, по-моему, их ДНК у нас, по-моему, нету. А как считается, почему именно мы выжили? Из-за чего мы как бы размножались хорошо или по каким причинам? Потому что раньше стали как бы стадными существами. Вот. Появилась мораль, стали помогать друг другу, и вот и выжили. Стали собираться Да, общины какие-то. мораль, появились захоронения, в захоронения стали класть предметы, что говорило прямое показание того, что люди стали переживать из-за того, что кто-то близкий ушел. Так стала появляться мораль, на этой почве стали появляться религии, люди стали объяснять себе природные явления, дожди, грозы и все, что их пугало, они не могли этого объяснить тогда. Это сейчас для нас элементарно, мы прекрасно понимаем, что такое круговорот в природе. 200 тысяч лет назад люди этого знать не могли. Вот. Уже в эпоху вот этих неандертальцев есть захоронения найденные, где их хоронили ориентацией восток-запад, то есть направление солнца. Ну, а потом появилось сельское хозяйство как таковое, то есть перестали быть только охотниками и собирателями, научились выращивать, научились приручать скот, и это дало сильный толчок в развитии, очень большой, потому что появилась еда, плюс появилось старшее поколение, забота о старшем поколении, вот это вот бабушки, дедушки, это передача опыта тоже сильно скакнула. Ну и побочный эффект сельского хозяйства – это то, что у нас появился кариес, который до сих пор портит всем зубы. Так что вот так вот. Из-за сахара? Знаете, я сделал... Кариес, не знаю, из-за сахара или из-за чего, но абсолютно точно установлено уже, что те, кто были собирателями и охотниками, у них там максимум 1-2 зуба испорчены в находках. А вот уже те, кто занимались сельским хозяйством, прям кариес 1 на 1. То есть явно прослеживается всплеск кариеса именно в переходный период на сельское хозяйство. Знаете, почему? В общем, я сделал, на мою думку, если, конечно, никто... Наверное, кто-то еще до меня тоже говорил это. В общем, именно появление и развитие столь мощной цивилизации на Востоке именно, это, на мою думку, вот, по информации, которую я собрал, именно произошло благодаря конкуренции со львами. То есть конкуренция заставляла их придумывать механизмы. Тогда львы именно обитали именно там, где появились, вплоть до Индии, именно в этих местах. И эволюционировать тоже из семейства пантера, лев именно где-то 600 тысяч лет назад также в Африке эволюционировал. И с тех пор нас преследовал, то есть создавая вот видишь, конкуренцию. тоже из семейства кошачьих. Там кошки, тут львы, там пантеры, тигры. Вот нормально идем
эволюционируем. А вы, кстати, не знаете, как вот ислам относится ко всей этой точке зрения эволюционной, поддерживает? Ислам? Знаем, у ислама там, по-моему, максимум 7 назад что-то описано, не более того. Ну, как и все религии. Не, я просто видел одного ученого, я не знаю, он пакистанский или какой-то, он где-то выступал, биолог. Он был мусульманином и говорил то, что, братья, мы не можем отрицать эволюцию, это не теория, это уже научный факт. Нам просто надо вот свою веру под это подстроить. Надо понять то, что вот, ну, виды эволюционировали и так далее. Как бы все эволюционировали, а вот люди такие же появились, как были вот всегда. Мы не были обезьянами. Согласись, притягивание веры в современным реалиям и чтобы она не противоречила науке, уже говорит о ее искусственности. Ну да, там просто не выкрутиться, когда столько доказательств, надо уже так хотя бы. Кстати, ты говоришь про это, но уже отрицают теорию большого взрыва. Кстати, вы читали об этом? Уже есть гипотеза, что это неправда. Что так Вселенная... Теория большого взрыва называется теория Тойсон. Они же как бы не настаивают, ученые особенно адекватно. Это ученые настаивают, но в религии-то оно присутствует как... Они говорят, на сегодняшний день пока что это более-менее такая теория, которая более-менее что-то объясняет, ну, как минимум, расширение Вселенной, которое, очевидно, действительно расширяется во все стороны. Поэтому... По-моему, они... Но они не говорят, что она точная, никто не утверждает, это просто теория, не более того. Просто она на сегодняшний день более-менее адекватная. А как это с религией знает связано? хорошо эту тему. Вот эта теория расширения, по-моему, опровергнута После того, вот этим как большим Джеймс телескопом. Уэбб запустили, после того, как Джеймс Уэбб запустили, там все уже рушится. Мне кажется, там еще так просто, кстати, этот телескоп, который мы представляем, типа, он может там во все стороны крутиться, смотреть этот космос, он не видит так космос. Он видит определенную точку, на что ему направили. И эта точка очень маленькая. То есть у него нет такого зрения, как наш. Мы можем вот бока видеть, да, вот такого широкого зрения. Телескопа нет. Есть вот такое узкая, как бы сказать, дыра, в которую он видит. То есть мы этот космос опять уже не видим, опять же. Мы не представляем, что там происходит. Здесь говорили то, что как бы религия соответствует тому, что произошел большой взрыв. А как это вообще сходится? Я не читал. Да будет свет, так большой взрыв. Могу объяснить. Короче, если так совсем кратко об этом говорить, раньше не знали, что существуют другие галактики. То есть даже в 19 веке размеры Вселенной были неизвестны. Даже вот в ранний 20 век Эйнштейн считал, что вся Вселенная это размер 200 миллионов световых лет. То есть откуда он эту цифру знал, неизвестно, взял неизвестно. Но об этом не знаю. Американский ученый по имени Эдвин Хаббл в 20-х годах построил очень мощный телескоп. Впервые вот такой здоровенный телескоп, в котором можно было уже увидеть далекие галактики. То есть галактики рассматривать. Не просто Млечный Путь там, но галактики можно. И вот он там начал смотреть. На тот момент уже такой научный инструмент, как спектрограф был изобретен. И по спектрам разных этих электромагнитных волн можно было определять, что там находится, там какие элементы, водород там или гелий, что там, можно было определять вот эти. И когда направили вот этот телескоп с этим, со спектральным вот этим анализом, направили на эти самые галактики, там, и причем в разных направлениях, то есть куда бы, в любую сторону от Земли, у галактиков спектр вот этот был смещен в красную область водорода. Спектр водорода был смещен в красную область. То есть, когда ты на Солнце смотришь, там водород, где он должен быть. А когда ты на галактике смотришь, то он смещенный.
Из физики мы знаем, что есть такой эффект Доплера, когда от тебя что-то удаляется, то есть длина волны, если он в твою сторону излучает какую-то, не знаю, либо электромагнитную волну, либо звуковую, то длина волны будет увеличиваться, то есть частота будет понижаться. Когда к тебе навстречу едет что-то, то длина волны будет, наоборот, уменьшаться, и частота усиливаться. Поэтому, когда вам скорая помощь, например, приближается, она так на высоких частотах, а когда удаляется, то есть именно вот этот эффект, звуковая волна. По такой же причине, свет – это электромагнитная волна, они решили, что раз он смещается в красную область, а красная волна, она длиннее, чем фиолетовая, скажем так. Фиолетовая область – это когда длина волны уменьшается, частота повышается, а красная область, там, или инфракрасная – это когда длина волны увеличивается. То есть это означает, что галактики от нас удаляются. Но Эдвин Хаббл, он не дурак был, он даже на тот момент написал, что это кажущее. То есть он побоялся дать этому какое-то объяснение точное. Сказал, что это кажущееся. Потому что они не знали про другие эффекты. Там, про усталость света, там, Раман эффект. Сейчас это можно объяснять разными. Если тогда эти объяснения были бы, то скорее всего... это скорее всего не случилось бы. Но тогда единственное объяснение было Доплер-эффект. То есть раз красное смещение, значит удаляется. Никаких вопросов. По величине смещения еще можно скорость узнать. С какой скоростью она от нас уходит. Короче. Поскольку это обратно пропорционально. То есть формула есть такая. По частоте можно вычислить скорость удаления. Там доплеровский радар работает на самолете на таком принципе. И вот он ночь сидел, думал, этот Эдвин Хаббл, что он понимал, что сейчас он это скажет, и все, понесется. Но на утро он все же дал эту информацию, что вот это красное смещение, знаменитые там графики, если можете посмотреть в интернете. И в газетах появилось, и сразу же начали строить гипотезы. То есть появились новые данные, значит, надо строить гипотезы. И был такой математик бельгийский, Ленар или Ламар или Ленар, вот что-то такое. Лемье, то есть читается французского, так, по-моему, Лемье. И он по совместительству еще был этим католическим монахом. То есть вот эта европейская традиция, что церковное и вот это образование все еще там какие-то остатки, видимо, были. Он был, наверное, одним из последних магикан, кто получил и это, и светское, и, скажем, и мирское, и немирское образование. Он сразу выдвинул гипотезу, там математические свои какие-то расчеты тоже, все сходилось с этим доплеровским смещением. Сразу сказал, что раз от нас все удаляется, то есть в какую сторону Хаббл не поворачивал телескоп, какую галактику, с какой стороны Земли он не смотрел, у них всех было красное смещение. Отсюда он предположил, что раз от нас все удаляется, мы когда-то были центром мироздания, и от нас вот в этой точке все взорвалось, в разные стороны вот так летит. И он предположил вот эту гипотезу большого взрыва. Также сообщил своему этому начальству, папе. Папа его вызвал и сказал, что это просто таки для католической церкви самое супер доказательство акта творения Всевышнего. То есть католическая церковь на тот момент все-таки еще влиятельная, даже больше, чем сейчас, поставил печать, короче, вот, поддержку свою, такую, скажем так, оказал этой гипотезе, и она начала свое победное шествие. Вот это. И вот до сих пор использовалось это красное смещение для того, чтобы размеры Вселенной опять. То есть еще более мощный телескоп стоит, еще более сильно далекую галактику видит, что она еще больше смещена в красную область, инфракрасную даже уже там смещена. Кстати, этот Джеймс Вебб телескоп, он именно инфракрасную область только на него так заточен, скажем так. Это надо еще... инфракрасное излучение, это позже было еще открыто. Тогда еще не было инфракрасного открытия. Подождите, я вам... Инфракрасное не связано, красное смещение, то есть это не связано с этим. Инфракрасная область это просто чуть-чуть дальше этого. Например, красная область это 600
там, скажем, 10 нанометров до 650 нанометров. Дальше уже начинается вот той, вот этот, как это называется, пульт от этого телевизора. Вот там уже он где-то 700 нанометров, там. Уже ты не видишь его глазами, там, камерой можешь увидеть, короче. 720, там, 800 ты уже совсем не увидишь, там. Тепловизоры будут уже работать, уже когда ты 900, там, 1000, 1800 нанометров, это уже специальная аппаратура, короче, нужна для этого, там, тепловизионные матрицы и все такое. То есть тепло тоже светится, просто мы его глазами не видим. Тесла, а я нашел, куда... Говорю. Можно сказать, что я закончил, а я просто могу суммировать, что когда запустили Джеймс Веб телескоп, радостные, что сейчас узнают, что размер Вселенной, как они и думали, столько Нобелевских премий пораздали, 13,5 миллиардов световых лет радиус Вселенной, короче, направили эту шайтан-трубу из этого золотого напыления. Джеймс Веб. И аж на целых 27 этих световых лет красное смещение увидели. Повторяю, они не расстояние Миллиардов. узнали. Да, миллиардов. 27 миллиардов световых. Они не расстояние узнали. То есть они То есть получилось красное... в 2 раза больше, чем предполагали до этого? Да. Еще причем они старые галактики там нашли. Да, которым еще нужно миллиарды лет. Да, это их ошибка, что они считали вот красное смещение и вот по этой доплеровской форме высчитывали расстояние. То есть вот это красное смещение... Меня один момент волнует. Может быть, ты мне расскажешь. Я не нашел ответа. Может ты где-то слышал, читал. Смотри, получается, если, допустим, вот теория большого взрыва. При взрыве любой объект, удаляющийся от точки взрыва, он образует луч. Правильно? То есть это траектория луча. То есть он от взрыва все расширяется в разные стороны одинаково. Если траектория, это, закон взрыва. Траектория луча, как тогда получается, что созвездие Андромеды, по-моему, или кого, и галактики, извиняюсь, они там через какие-то там, через какое-то время должны столкнуться и объединиться в одну. Как такое выходит? Что меняет траекторию галактик, прямо летящих от точки взрыва, что они соединяются? Это что? Это гравитация? Это же не может гравитация так притянуть. Где логика? Соседняя галактика, вот эта туманность Андромеды знаменитая такая, одна из первых галактик, кстати, открытых, когда стали галактики видеть. У нее область вот этого синий спектр смещена, то есть это означает, что она к нам летит по такой же теории, и что через миллион с чем-то лет столкнется с нашей. Как это работает при случае теории большого взрыва? Как такое может быть? Это есть такие данные, которые просто игнорируются наукой. Просто игнорируют и все. Они их не объясняют, да, Тесла? Нету другого объяснения. Можно там, что это произошло какое-то, когда-то там в далекие времена, какие-то гравитационные возмущения, пролетающие мимо галактики, изменили ее траектории. Можно на суперкомпьютере американском кучу расчетов сделать и сказать, что вот что-то это есть. Но это ерунда, там есть гораздо просто более... любое расширение меняется, да. Если, например, ты нашел труп человека, которого, скажем так, сожженный огнем, ты можешь сказать, что его сжег дракон. То есть по последствиям придумать несуществующую фантастическую сущность. И сказать, что этот дракон не просто дракон был, а синий дракон. Попробуй опровергнуть. Там в научных кругах популярное объяснение это то, что закон гравитации действует. Да, гравитация это хорошо. Смотри, любое расширение после взрыва от одной точки, любое расширение подразумевает в себя удаление объектов друг от друга за счет лучевой траектории. Другой просто быть не может. Единственное, что может сдвинуть с точки, понимаешь, целую галактику, летящую уже сколько там, 13 миллиардов лет в разные стороны, только может какая-то темная материя, которая вроде как считается, что ее очень много, и она основной источник гравитации, просто не отражает свет, мы не видим. Я не знаю, что может так сдвинуть сдвинуть траекторию двух галактик, что они не отдаляются, а летят друг на друга в
конце концов встретятся, и это все как-то у них вписывается в теорию Большого взрыва. Это вообще никак не логично. Тесла. Есть интересный момент. أنت تعوم خاتي уже. И вот эта теория, что мы центр Земли, она, как я понял, сейчас же актуальна, в смысле центр Вселенной. Кстати, получается, что центр Вселенной, если это от нас все отлетает. Артур, это тоже одно из этих противоречий на этот, как и твой вот это лучевой разлет осколков Большого взрыва. То есть получается, что Земля центр Вселенной, и, естественно, это соответствует религиозным воззрениям, совпадает. Короче, акт творения, Земля самая важная, центр Вселенной и так далее. То есть, как мы можем быть центр Вселенной, если мы в галактике нашей находимся, на краю нашей галактики? Как это? 3000 световых лет от центра, не на самом краю. Вроде не совсем на краю, у нас, да, там какой-то спальный район. Окей, но не в центре же, Артур. Вот так. Не в центре. Раздавило бы это, короче, этим возмущением. Лучше бы нам не быть в центре, да. Ну тогда, Артур, как раз Артур, вот я тоже этот вопрос задавался, что вот это Андромеда, короче, там Узин Хрюк сделал. Хайвел короче, или цигак, ты цауз их, ну его шмят. Самое противоречащее современные, скажем так, официальные науки, такие же научные данные, Дон Артур, из спектрографии, ты можешь посмотреть им на Солнце, если у тебя есть доступ к таким инструментам будет, которым уже более 100 лет такому инструменту, то поскольку современная наука еще там, с 18 века, потом с 19 считает, что Солнце это гигантский водородный шар, где происходит термоядерная реакция, то есть если это водород, у водорода есть свой спектр, вот когда ты смотришь на спектрограф, у каждого газа, и он это, не он это, там, не знаю, криптон это, водород. Ну, да, я понял. У него есть своя полоска. Да, ты видишь вот такую полоску, вот это именно газ именно в этом поглощает. То есть водород поглощает электромагнитное излучение в своем узком спектре, и вот там такая полоска появится. Так вот, когда ты возьмешь этот спектрограф, еще это 100 лет назад было сделано, и посмотришь на Солнце, там непрерывный спектр. То есть нету никаких полосок. Вот, как у твердого тела, состоящего из различного количества. То есть Солнце это твердое тело. И никакой термоядерной реакции там нету. Но поскольку все уже премии даны, все расписано. А вот, ребята, Тесла, кстати, вот эти вот Нобелевскую премию, отозвать ее уже нельзя? Нет, только продать можно. Деньги тоже надо вернуть. По-моему, там что-то с нацистской Германией было связано, это решение было Нобелевской премии. Или я ошибаюсь? Не помню. Был этот нацистский Леннард, он немецкий физик венгерского происхождения, получил очень мощный ученый, получил Нобелевскую премию. Кстати, один из тех, кто Эйнштейн Европе, Еканагуи, Гербала Болли, фальшивки, Тонкуюк и Савак, Тони Ашерцо, Яхарваттен, Америки, Веддай. Вот этот Леннард после поражения Германии, его отодвинули от этого, скажем так, и он так и пенсионером в забвении помер, нацистский физик Убош. Короче, самое интересное открытие летишь, бусабна, собьешься, свободаешься, летишь. Я нашел вот самый интересный всем мусульманам, потерянное сотое имя Аллаха. Оказывается, зороастрийцы... Оказывается, это зороастрийцы 1000 лет до ислама украли это имя. У них теперь 101 имя Ахура Мазды в зороастризме. На одно будет, на два.
У Ахура Мазды и Аллаха было по 100 имен. Ахура Мазда украл одно имя, и у него стало 101 имен, а Аллаху 99 осталось. Можно вопрос еще один? Честно признаться, Недалеко от научной кассы можно отходя. 2 секунды? Быстро закончу, пожалуйста, 2 секунды. У меня много Смотри, было. на Я вас. навольненный. Я могу загнать в угол любого профессора, кровь попортить, хотя я сам не разбираюсь в этих делах. Я такой навольненок. Но уровень профессоров Навальнёнок, Баря. но навольненок это не шутка. Я серьезного уровня человек. Я вам хочу кое-что сказать. Ну ладно, Тесла исключительно, я скажу. Хотя такого при жизни человека, ему при его присутствии нельзя такое говорить ни при каком человеке. Я думал, Мама мала соолсу галета дом. я думал, что он искусственный интеллект. Я думал, что это искусственный интеллект, даже на 10 секунд где-то вот такая мысль закрадывалась в меня. Да, ну ладно, все, забыли. Вполне возможно. Что-то он здесь в интернете, везде в группах шастает. Скорее всего, кефиры это закинули сюда. Что-то здесь не то. Дайте задать вопрос гостю. Нет, я имел в виду вопросы с подвохом и на засыпку. Тесла спонтанно на тяжелейшие мировые открытый вопрос неразрешенный. Ну ладно, все, при жизни человека нельзя хвалить чересчур. Нельзя. Добрян, задавай вопрос. Вот, я хотел задать вопрос касаемо этих научных чудес Корана. Мне один человек говорил, вот, мол, есть одно научное чудо, которое никто не смог опровергнуть. То, что вот Жак-Ив Кусто нашел какое-то место, где океаны не смешиваются. Это все правда или нет? То, что вот и в Коране об этом сказано, и в Такие реальности океаны, такое такие есть. водоемы есть такие в Армении и в Африке тоже есть, которые не смешиваются. Ну вот то, что это Жак-Ив Кусто находил, это правда или Ну, какой-то во-первых, неправда. Во-вторых, они все-таки смешиваются просто не быстро. Никакое это не чудо. Объясняется это пресной, соленой водой, плюс в разный состав воды. Это примерно как, ну, не знаю, в стакан налить. Артур, Там, плотность, скажи. плотность воды Правильно. тоже, да. Там это просто разный химический состав воды, поэтому они смешиваются просто не быстро. И все эти чудеса, Это как, ерунда, Артур, конечно. извини, Артур, это как легче, чтобы понять, это когда есть две реки сливаются в одну. Вот если одна более грязная, там с каких-то гор идет, там дождь был и погрязнела вода, и где они встречаются, там тоже будет такая линия, но уже дальше они смешиваются и уходят. То же самое и тут. Да, точно, абсолютно. Я просто аргументировал так, что почему человек просто не мог увидеть такое, то, что вода не смешивается, и в книге об этом написать. Это же не какое-то научное чудо, что-то необычное. Так он так и сделал, в том-то и проблема, он так и сделал и совершил ошибку. Постойте-ка. Это прям глупость какая-то. Постойте-ка, пожалуйста. В таблице Менделеева Были описаны еще у греков, так что он просто готовые паттерны брал и все собирал в одно целое. И ошибся, да. Хотя это что-то новое, Нохчеэль. Но тем не менее, ты что-то хотел сказать. Его плохо слышно очень. Тесла, хэшхуё. Я, возможно, хочу возглавить третье движение Закаевская Орликино, цирк уродов, либо Диговский вирус. Возможно, третий из них вид. Почему Лити Берели идут третьим, четвертым номером?
после них 10 газов. Как так? Таблица Менделеева несостоятельна? С протонами как быть? А что с ними не так? Ну, там вот этот граф, князь Ихван Гириханов тоже писал, что сура железа 50. Какая она там? Железо какое по счету Менделеева? 57 или таблица? Короче, там суры, железо, что-то тоже нашел он и сделал открытие. Ну да, это же Менделеев во сне ее увидел. Ему Аллах явил. Да, и Менделеев тоже был брат. Свободеж, вот вы говорите таблица Менделеева. Почему в Европе вот такое явление, как таблица Менделеева, или не знают, или как-то слышали там, или игнорируют? Бусуднах, ЦБСР. Любой человек, когда увидит пачки долларов, потом уйдет, ему предложение делали, оттуда уйдет, он громко сам с собой разговаривает. То есть обвинять этих людей, не все люди такие. Так, главное, чтобы не быть арлекином, как Закаев, такие. Но Гигов для меня компетентный человек, между прочим. Ну ладно, Адвит, я не трогаю его. Да. Я, Вы может быть, заметили? третью вилку, может быть, я разовью. То есть, вы поняли, когда человек увидит большие деньги, он как Lord of the Rings, помните, там чучело, бывший человек на четвереньках дальше ходил, облезлый. Это в психологической, клинической психологии. В любом человеке это есть. Вот, забыли все, давайте. Ну, сложно надеяться, я чуть-чуть попроще можешь объяснять? Не, это там в повторе, в YouTube повторе можно прослушать, и уже раз 10, если послушать, то можно, я думаю, как бы понять. И Гуерса, вот заметили вы, и арабы, они на хвост садятся каким-то известным ученым там людям, там где-то в старости их они пытаются, когда человек уже задумывается там в своем перемещении, да, там в загробный мир. Вот этот же Калашников, ему там они пытались на хвост сесть и предлагали ему принять как бы ислам, и что ему все простят. Типа он там создал оружие, из-за которого миллионы погибли. Но если он примет ислам, ему это простится, там туда-сюда. Вот это тоже хитрая тактика такая, которая аккуратно. Потом же, как бы, по истечению там какого-то энного количества времени все будут вспоминать, что Калашников был мусульманин. Понимаете? Там Кусто был мусульманин, этот был мусульманин. Понимаете? И в итоге, вот как здесь говорили, арабы там все делают мусульманским, чтобы потом сделать арабским. Потому что у себя нету вот этого потенциала что-то там придумывать, изобретать. Ну, вот эти какие-то чужие достижения таким образом аккуратно приручаются тоже. И Кусто, насколько я понимаю, он не принимал, по-моему, мусульманство. Это миф, нет? Вот этого тоже не знаю. Не Это миф, это миф. Его Это миф. родственники уже устали говорить всем, Он не что принимал это миф. ислам. Яры, почему яры? Ну, если судить по логике некоторых мусульман, а их тут на свете около больше 1,5 миллиарда, все 1,5 миллиарда утверждают, что Кусто принял ислам. То нам придется признать тот факт, что большинство все-таки право, чем родственники Кусто.
Ну, Тайсон тоже принимал, сейчас посмотри, и из марихуаны не вылазит, так что это такое дело. Там по ходу дело было в сумме, Артур. Да. Я хотел еще спросить, как у вас дело обстоит в республике с так называемым мусульманским образованием, с заучиванием арабского языка, Корана? Это вообще распространенная практика мадраса? Очень, очень, да. 1700 мечетей. Ну да. Антитеррор. Он хамагерар сасур. Окаюцу гаргараскоп холитинарца яшир пасхус. 16 сурдон, 16 аят. Время Джокеров, Трамп, ну, Трамп американской проблемы, миллиардерский, Зеленский, вы чучело мое, клоун. Я решил на этом фоне провозгласить себя архангелом, несущим Нохчела. Если слово заканчивается на «эль», значит имя ангела. Нохчель. Я тот, кто схватил тебя за глотку. Я... Ладно, потом. У меня вопрос ко всем. потом? Может быть, кто-то читал, может быть, кто-то знает какие-то труды, серьезных, может быть, каких-то там психологов или философов, может быть, антропологов. Как вообще, в принципе, религия, любая, я не говорю какую-то конкретную, религия, как механизм настолько эффективно всасывается в сознание людей, независимо от уровня их образования, осведомленности, начитанности, продвинутости и так далее. Как у религии, как у механизма, за счет каких инструментов получается вот так вот вживаться вообще в историю человечества как таковую по сей день? За счет чего? Что это? Это страхи перед смертью, или это просто готовые паттерны, по которым просто людям удобно жить, за них все придумали, думать не надо, вот готовый пирожок, все вперед. Есть какие-то у кого-то соображения, почему это так работает эффективно? Да, можно я отвечу? Совокупность факторов. Да, мне кажется, просто мы обременены такой штукой, как разум, и у этого разума есть много таких побочных эффектов. Тот же самый страх чрезмерный или упорядочение вообще всего, что мы видим. Мы хотим как бы понять, откуда это взялось и так далее. Ну, просто, так скажем, побочные эффекты разума. И тут религия прям идеально ложится, потому что отвечает на все вопросы, манипулирует страхом или там удовольствиями. Все, что человеческому мозгу надо, на все эти вопросы отвечает религия. Ну, самое удобное. Поэтому и такую популярность обретает. Почему нет? Это же всегда было. Когда людям обрезают экономически, то есть финансы, то есть материально обрезают выходы, их загоняют в тупик, у них у всех срабатывает вера в лотерею. Поэтому в России там финансовые пирамиды, вы хоть немного следите, насколько там кидают людей. Дико. За последние 10 лет. Статист, ты хотел что-то сказать? Родина МММ, Пластилина, Стерлингов, сколько раз русских кинули. То есть именно когда человеку материальные обрубят каналы надежды, он очень верит в лотерею. И там время клоунов. Наш Закаев клоун. У меня только одна проблема. Закаев. Больше никаких нет. Других я уважаю всех. Если бы... Я хотел сказать, совокупность факторов там.
кто-то религией прикрывается для своих дел, кто-то находит убежище от реальности, кто-то еще что-то. Каждому свое, как говорится, дает она. Там Все вопрос, ясно. почему популярность стала очень. Почему даже вот глупые, умные все следуют религии, большинство. Я субъективно считаю, что это прежде всего страх перед смертью, и второй – это известный вопрос о бытие человека, смысл жизни. Многие приходят к... легче всего объяснить это религия, одним словом, верить. Кстати, я читал такое интересное исследование про шимпанзе каких-то, которые могут устраивать ритуалы, там, погребения, у них, можно сказать, похороны, они там все вместе Не только, собираются. даже птицы есть, даже у ворон это есть, у многих животных есть ритуалы, да, наблюдается такое, это правда. Особенно вот, среди ворон это очень. Да, так вот я веду к тому, что это просто, мне кажется, побочный такой эффект разума. Чем животное умнее, тем больше такое появляется мышление. Что такое для тебя разум? Тогда объясни, вот, что значит для тебя разум. Окей. Разум, в первую очередь, это обработка информации, конечно. И чем она более многоуровневая, чем она сложнее, тем более развит интеллект. Информация – это все. Самое главное, что есть во Вселенной, это информация. Все, что мы видим, говорим, то, что мы сейчас говорим, то, что мы готовим еду, едим ее, это все информационный процесс, все информация. Поэтому чем мозг может ее обработать больше, чем сложнее он ее обрабатывает, многоуровней, плюс абстрактное мышление и так далее, тем его разум сильнее и продвинутее. Потому что так или иначе любое живое существо информацию обрабатывает, но так из известных нам, живущих во Вселенной, так сложно, как мы, больше никто. Но и еще у нас самое развитое воображение, как бы. Я и сказал, абстрактное мышление, это и есть абстракция. Да. Я сказал об этом. Какие-нибудь там самые глупые животные, они не могут настолько сильно воображать, а те, которые хоть малость могут, то они уже какие-то, проторелигиозные, можно сказать. Те же самые обезьяны, там, вороны. Не, ну вообще для себя, вы понимаете, Гафаров, там я все его не помню современные. Откуда они с Луны, они марсиане, как это на территории России можно вот так вот, как это возможно? Это ужас дикий, видишь, вот психика, это, когда кто-то низко упадет, смотрите, братья, мы халяльные, мы сдержанные, мы не наркоманы. Но когда кто-то низко упадет, даже маньяк, надо вот так понимать одно. Ничего себе. Человеческая душа вот так низко может упасть. Вот такой этаж есть. Вот так ужаснуться надо. Одного разума без морали недостаточно, да? Но мораль – это следствие разума. Не всегда. Очень много умных людей, которые циничны и не ценят, не ставят мораль ни во что. Мораль, как по мне, это просто средство выживания. Если бы наш вид друг другу не помогал, не был бы настолько сострадательным, мы бы вообще не выжили. Так что просто эволюционный механизм. А у меня вопрос ко всем, кто слушает. Ну, он может быть, он простоватый, может быть, глуповатый, но он меня беспокоит. Как вы думаете, есть шансы в момент, когда Чечня освободится, у чеченцев построить светское общество на демократии, со свободой мысли, со свободой вероисповедания,
ну, в общем, с правильными ориентирами, свободами, а не вот что такое религиозное, что-то шариатско-подобное. Шансы есть или нет? Вот вы как думаете? Вот для этого здесь собрались люди и Я рассказывают, думаю, что есть шанс. 0,0001% есть, потому что там население 100% мусульмане. Обычно во всех странах хоть какой-то процент есть не мусульман. По-моему, одна из единственных стран, где все 100% мусульмане. Даже в арабских странах сколько христиан живут. Македонский, ты сделал вывод, что из-за того, что наш народ 99,9 преобладают мусульмане, из-за этого он будет провозглашать исламское государство, да? Чтобы было разнообразие, если там уже нет разных партий, уже, которые будут себя в парламенте там где-то сидеть, представлять, то не будет вот всего этого. Все мусульмане. Кто-то кого-то же должен. Ты же не пойдешь сюда, не сядешь, скажешь, мы партия безбожников, например, Баунус. Не, я тебе просто вот хочу пример привести. Кто-то должен представить этих людей. Смотри, Если... Например, другие Почему государства. сразу безбожник? Свобода. Например, Турция, да? Государство с преобладающим населением мусульман. Отличное демократическое государство. Конституция, которая на основе вот этой идеологии Ататюрка. Ну, пойди посмотри вот дальше туда, среднеазиатский. Казахстан, Узбекистан, там все, там демократические у всех конституции. Потом в ту же Африку пойди посмотри, там Марокко, Тунис. И, то есть эти люди тоже преобладающее количество мусульман, но они не сходят с ума. Они пытаются нормально как-то выжить своему народу, дать свободу, будущее и так далее. Вот откуда вы вот это берете, что чеченцам вдруг нужно установить халифат, исламское государство? Потому что когда был развал Советского Союза, эти страны тогда еще отделились, стали независимыми, потому что даже сегодня чуть ли не 50% тех же казахов, или казаки, а не казах, будешь, они атеисты официально. Они еще при Союзе за русских девушки, казачки выходили замуж. Даже когда был Советский Союз, чеченки не выходили замуж за русских. Давай скажем так. Да, очень важно, насколько верующее население. Подожди. При чем здесь русские, чеченцы? Это вообще не мусульманство. А могу я ввести одну вводную? Потому что это уже говорит, что мы мусульмане. Позвольте одну вводную ввести. Вот смотрите, давайте. В хорошее русло пошел разговор. Это говорит, что мы чеченцы, а не мусульмане. Не подменяй понятие, брат. А что если народу все-таки будет предложено именно свобода, то есть никто на право исповедовать ислам, мусульманство, никто наступать на горло никому не будет. Разве это не должно людей успокоить? Неужели у нас общество настолько арабизировалось, что им просто необходим этот шариатский кнут по спине и так далее? Если людям предложить никаких проблем, пожалуйста, у вас будут мечети, никто не скажет, что запрещено, все, 0 проблем, просто строим демократическое светское общество. Разве светское это не демократическое будет общество не будет, пока чеченка не сможет выйти замуж за русского, как те же турки выходят замуж за кого хотят. Когда тут же в Европе турчанки выходят за европейцев замуж. Македонский, я бы не уловил тогда связь. Объясни пошире, пожалуйста, пока связь. Он имеет в виду то, что христиане могут за мусульман выходить наоборот. Подождите, Дубурлан, этот македонский, подождите. Тут сейчас он по предыдущему сказал, что эти государства вышли из Советского Союза состава. Мы что, с Луны свалились, что ли? Я хочу сказать, когда они выходили из Союза, тогда еще не было вот этот ислам Чардел. Мы уже сейчас обратно мусульманизировались. Сейчас Советский Союз 70 лет истреблял ислам религии.
Сейчас за Подожди, 30 подожди. лет мы обратно стали мусульманами. Ты сейчас, или ты, если ты скажешь, что Дин Багдад, то тебя сожгут на костре, Подожди, скажем так. все вот эти страны Средней Азии, та же Турция, они муслиманизировались последние вот эти 20-30 лет. Я с тобой Точно согласен. так. Цундер, куда Турция идет сейчас, катится? Гуштукой. Никуда Турция не катится, Турция четко остается членом НАТО, Турция делает свое дело. Понятно, что у них там своя культура, вот эта диктатура, одного вот этого царя постоянно там держать. Но то, что Как ты русский говоришь, мир и что мы, исламский мир используют да, ради своих целей. то, что ты говоришь, что при выходе мы были, не были, никакой мы не были. Мы нормально выходили, нас выкинули из состава Советского Союза, мы провозгласили государство, мы установили свою конституцию, потом народ за это принятое вот это свое государство именно в таком формате, как прописано в Конституции, огромные жертвы сделал в кровопролитной войне, отстоял свою независимость, потом опять проголосовал за демократию в лице Аслана Масхадова. Второй был Шамиль Басаев, который вообще американский вариант предлагал нам. Хорошо, я с тобой согласен. Образовательная система и так далее. А вот этот Яндербиев и Дугов там вообще где-то в хвосте был, Закаев. То есть мы четко показали, наш народ, что он придерживается демократических ценностей. И то, что сейчас вот эта кучка джамаатов в кустах где-то там перерисовала себе какую-то конституцию, которую сейчас Закаев поднял, и со времен 99-го года хочет нам шариата. Это вообще ничего не говорит абсолютно. Почему? Наш народ. Как? Почему? Наш народ выбрал. Ахтаган, ты приводишь пример Турцию, да? Я опять повторяю. Турчанки могут выйти замуж за кого хотят. В Турции 50% демократов, это тюркистов. Подожди, демократия должна быть во всем. Потому что у них государственная политика ассимиляции, специально что если почему в Европе, кто живет, турчанки тоже выходят за европейцев? У чеченцев это нельзя. Какая демократия? Чего нельзя у чеченцев? Вообще, ладно. Например, чеченка может выйти замуж за немца, христианина, скажем так, не мусульманина. Подожди, македонский, подожди. Это решают, это бытовые вопросы, которые решают... С этого все и начинается. На семейном уровне. Подожди, я хочу тебя спросить, а вот это... Пока общество это не приемлет, демократия не может. Я хотел спросить, Собри, на минуту. Турчанки раньше не могли выходить за этих, не мусульман? Я не знаю раньше историю, я не изучал, но сегодня... Могли, мы за армянинов, за курдов выходили. Да, могли и всегда выходили, просто там ты ссылаешься на несуществующий пример, что якобы турки 30 лет назад их турчанки не выходили замуж, и тут внезапно, спустя 30 лет, это все неправда получается, так? Так как они могли выходить замуж, скажем так, они сделали демократическое государство, светское. У нас это и тогда нельзя, и сейчас, когда даже будет светское государство, нельзя. Подожди. А у нас, когда в 92-м выходили? Даже в Советском Союзе не было нельзя. Македонский, ты уже высказал свою мысль, да, дай нам ее разобрать, разложить, опровергнуть шанс, дай. Во-первых, Турция это не какое-то там мононациональное, не знаю, тысячелетиями существующее общество. Во-первых, это конгломерат имперских народов, разных религий. Там есть криптогреки, албанцы, черкесы, абхазы, греки, и обычные греки, и армяне, и грузины, и лазы, и бог знает, кто еще. Это конгломерат разных народов, поэтому нет такой вещи, как Турция это был пример. Казахстан.
подожди. Не уходи с Ты не даешь разгромить то, что ты высказал. То есть нет никаких турчанок, выходящих за других религий. Вообще эти понятия, даже турецкое, нация, это как бы свежее понятие. Это имперская нация, сложившаяся. Там у них главный вообще Чингизид Монгол. Как русский Аллах, это Румыния, Да, Россия, это турки. Какие еще турки, короче, они всегда вот так были, там был конгломерат разных народов, там был халиф, там с 250 жен у него было, они выходили за кого хотели, то есть нету там таких вещей, на которые ты ссылаешься, что есть какая-то там с четкими традициями закапсулировавшаяся, изолировавшая, как у нас, нация, которая не доходила, а потом резко они 30 лет назад начали выходить за других, и это как-то связано с демократией. Нет, не связано. Теперь к казахам. Я не знаю, про казахов тоже. Казахи, как ты только что сказал, они поняли, что они мусульмане только уже, наверное, после развала Советского Союза. В чем пример казахов теперь? Турецкую мы отметаем как несуществующее. Это ты притянул за уши. Нет, тут интересно, знаешь, что он казахам говорит, перейдет, я хочу про казахов услышать, короче. Потом мы к чеченцам перейдем. У казахов просто, наверное, религия не такая, не так развита была, как... Это не тебя спрашивали, тут Македонский говорил, по-моему. Извиняюсь. Македонским микрофон легкий отсюда. Просто пример я, когда разваливался Советский Союз, это исламизированный Яцер Нациш. На этом они построили демократическое государство. Яцер, это Советский Союз со своей коммунистическими технологиями деисламизировал там, и дехристианизировал народы. Дальше что это значит? Сегодня, если вдруг мы станем свободной, независимой республикой, мы уже обратно пришли к исламу. Тебе надо будет все это вытравлять, Бахас. Это наша проблема, мы как раз этим заняты. Или надо на себе волосы, что у нас загнали в этот исламскую, талибанскую Теперь ловушку. нам надо будет делать уйгуршин, китайцы, это мое мнение. Теперь мы уже перешли на зыбкую почву предположений. А мнение о будущем Чечни, не понял, в чем она, куда дизбара, Тут был вопрос, если мы отделимся, у нас будет демократическая страна или исламская. Я сказал, что демократическая там уже не может быть, там будет исламская шариатская страна. На вопрос я просто ответил. Это... Подожди. Мы еще барахтаемся? После этого ему был задан встречный вопрос. На что ты основываешься, Эльч? Он говорит, что сейчас население там, у нас 100% мусульмане, поэтому шудуется, по-другому невозможно было. Потом ему привели пример на среднеазиатских странах, на Турции, на ряде африканских стран, что там тоже преобладающее население мусульман, но они с ума не сходят. На это он говорит, что у них можно за других выходить, а у нас нельзя. Это вообще при чем здесь? У нас мы чеченцы или мы мусульмане, вообще что все перевернулось в доме Облонских, бог, что непонятно, где он связь нашел с демократией и, не знаю, выходом замуж за логика, что это мой, по-другому. Это то же самое. Где это было рабство, все были рабы, но хозяин ушел, а кем им дальше быть, не стать же им свободно оставаться, рабчо логики, он красавчик, брат. Это не в этом логика. В огороде Бузина, дядька в Киеве, может, разные вещи, причем здесь это? Это как-то, знаешь, это такая тактика, устыдить людей. Шудуют лица, мы же мусульмане.
как это так, мы примем исламское государство. Это здесь часто проскакивало, и просто безответно как-то это уходило. Поэтому ему дан был пример, что в мире существуют десятки, если там не больше, короче, государств, где проживают мусульмане, в демократических странах, например. То есть их страны, они демократические, но преобладающее население мусульман. Почему Македонский думает, что чеченцы будут именно исламское государство создавать или обязаны его создавать? Вот это тот же Ибраим, халифат. я, может быть, неправильно понял, но я не услышал в его словах желание этого. По-моему, он, наоборот, даже сожалел об этом. То есть он говорил об этом, по-моему, с нотой сожаления. Может, я не так уловил? Нет, Утверждение, Я не почувствовал утверждение. этого. я... не почувствовал, что он собирается это против этого. Он говорит, что надо типа смириться, иначе наши женщины будут в качестве этого, что нельзя с этим бороться. Он приводит, что наши женщины будут мы вынуждены будем, чтобы это поломать, отдать наших женщин замуж за христиан. Во-во-во. Да, Нет, но навряд ли. есть непонятные связи, это я не знаю, но рекордсмен Нет, по... можно сказать? Причина следственная Нет, связь тут, сгущается. Свободныч, тут как раз таки наоборот. Если мы говорим... Подожди, Артур, коротко просто. Тут как раз таки наоборот. Если мы говорим о исламском государстве, берем на примере Афганистан, то там у тебя никто ни хрена, извиняюсь на французский, не спрашивает, за какую национальность тебе выходить, не выходить. Там чисто по сунне. Ты вынужден, если он заявил тебя, и это не противоречит там исламу, ты вынужден за курейшита выдать дочь, или сестру, кого угодно. То есть наоборот, в этом случае у нас получается вот этот интернационализм, где тебя не спрашивают, а вердикт выносит вот эта вот кучка ублюдков религиозных. Коммунизм боя, а если отдаться, Да. например, код код да, он тебя, или еще. Если ты откажешься, он сможет пойти там улему или султану пожаловаться на тебя, и ты по-любому будешь в проигрыше, да, или я зарю, а у и бан квартира бохорбу. Так что давай нам все этот коммунизм не подсовывать. Дайте Македонскому прокомментировать его вздорную идею о будущем Ичкерии. Вы приводите пример, опять же, африканские страны. Все эти страны, там население не 100% мусульмане. И всегда меньшинство, те люди, которые не мусульмане, представляют свою страну в парламенте, где угодно. Даже та же Турция, там сколько религий. Языч, буцига. Можно я возражу? Подожди, давайте так. Можно я возражу, Тесла? Есть такая страна, можно, пожалуйста? Есть такая страна, Туркменистан называется. Там не лучший пример демократии, но там 99% мусульмане, это во-первых. Во-вторых, там по конституции ихним женщинам можно выходить замуж только за граждан. Вот. Во-первых, давайте так, этот вопрос про выходить замуж, это не имеет никакого отношения, ни государственного. Это бытовые вещи, зачем бытовые семейные решения. Можно еще раз сказать? Подожди, Македонский. Мне вот интересно, вот у нас тут в результате множества споров там с разными людьми выяснилось, по крайней мере для нас это уже, для нашей кучки единомышленников представляется очевидной истиной, что никакой исламской системы образования государства или правления ее не существует. То есть, когда ты говоришь, что демократия нам это вздорными совершенно причинами, ты не понимаешь. логические цепочки придавать. Тесла, ты не понял македонского. Послушай, смотри, Можно я скажу еще раз? Нет, я ему задаю вопрос. Я сейчас не про то, поняли мы его или нет. Ты, Македонский, ты считаешь, что если мусульман, что есть какая-то система мусульманского управления, или ее нет? То, что вы цепляетесь за замужество, я сказал, это был пример. Если мы хотим делать демократическое государство, мы не приемлем даже
какое демократическое государство мы хотим построить, Бас. Это был просто маленький пример. Объясни ему, что такое демократия. Ты про строгость чеченских нравов, что они нам не позволят... Демократия, хириат, вот. Демократия, хулитариат. Демократия – это когда все люди свободны. Подожди, это был просто пример. Там все, что угодно было придумать. У нас альтернативы нету этому, потому что какой-то другой системы правления не существует. Это мы как раз это выяснили. Как это так? Согласуется свои идеи. Потому что те же казахи выходят за русских. Если ты растворяешься в исламском Арабистане, то это чем-то лучше, чем ты растворяешься в христианском. Что значит растворяешься? Ты можешь потихоньку арабизироваться. Генш далуш век мужику, я ногчи или хан лук, хабеш ногчи хирдук. Причем тут девушка, которая, например, демократии. Причем здесь тогда демократия? Демократия, когда все люди свободны. Демократия, когда это большинство выбирает власть, контролирует и меняет. Да, это большинство может быть и традиционным, просто демократия это власть большинства. Это большинство может быть традиционными, они могут быть против таких браков и все. Подождите. Тогда это будет не демократическая, это будет традиционная страна. Демократия это у тебя есть голос. То есть ты можешь менять на голос, на власть, каждые 4 года. Это и есть демократия. Это не этот. А то, что македонский имеет в виду, это либерализм. Аси, подожди. Даже не перебивай, пожалуйста. Если взял волну, дайте договорить, пожалуйста. Да. Извиняюсь. Вы сбиваете смысле, подождите. Демократия это просто способ избрания власти, некий инструмент виртуальный, скажем так, который прописан. Вот так и так вы, ребята, можете выбирать власть. И это единственный способ каждому человеку дать возможность влиять на эту власть. 4 года там, или 5 лет происходят выборы, или там столько-то подписей надо собрать, чтобы отозвать какого-то депутата, который не нравится. В общем, некий механизм разделения властей, выбора этих властей прописаны. Таким образом, если люди придерживаются какой-то религии, это им помешает стать, вот такой механизм провести в действие, македонский, да? Примерно, вот. Если мы не пробовали, это не значит, что ты тот единственный оракул Нострадамус, который может так легким движением сказать, закрыть нам путь в будущее, Мы же ни разу это, скажем так, по крайней мере, 2 раза выборы мы делали же до этой войны с русскими. Ну почему после войны независимый был? Мы 3 года были независимыми. Народ сделал свой выбор. Они мусульмане. То, что мы сейчас будем тут болтать, люди свой выбор сделали. Ну, вообще-то, македонский и 100% блок, ты очень, скажем так, слишком строг к нашему народу. Существование большого количества групп лицемеров, которые друг за другом следят, это еще не признак, того, что все там какие-то фанатичные верующие. Когда французская революция случилась, они там, вот вчера они были все ревностные католики, а вот послезавтра они уже всех этих монахов, епископов начали вешать по столбам. То есть мы не знаем народного мнения, у нас нет возможности его спросить. И через гильотину пропускать боя, Тесла. Да. Он находится в оккупации, мы не можем судить по этому. Но Хажал как раз таки антитеррор мол этой работой занят и очень даже успешно. Жалко, что он только один. Чтобы вот это увеличил и вероятный сценарий, чтобы его избежать. То есть ты зашел...
Ты зашел к Тут, людям и... тут была озвучена еще одна одно бредовое, скажем так, высказывание. Это то, что он говорит, что Нохчи 99,9 мусульмане. Там дело в том, что наш народ, он делится на религиозные движения, которые во вражде друг с другом. Понимаешь? То есть у нас часть людей, ваххабистов, которые говорят, что, например, Тумсо Абдурахманов, который говорит, что впредь, когда мы восстановим, вернем, по Корану и Сунне свою территорию, больше вот эти вот всякие зикаристы, они просто так, мы их не оставим. Это люди, которые хуже любого наркомана, там, насильника и так далее. То есть тут просматривается явная вражда, ненависть к огромной части, скажем так, 60% населения, 60, может, 70. То есть это уже враждебная идеология. Если ты спросишь там Кадырца и его, и вообще там другой части, да, вот это 60% части, которые придерживаются традиционных взглядов, то среди них есть враждебно настроенные люди, которые вот это движение считают шайтанами, которых будут доставать из-под этих их кроватей, диванов, там за волосы вытаскивать и отрезать им головы. Либо вот этот наш македонский с Луны упал откуда-то и не знает, что в нашем народе вот это вот Дугин и Джамаль Гайдар и многие другие вот эти гибдюковые деятели установили вот такое вот противостояние сторон, из-за которых мы и потерпели поражение наш народ. Вот. По-моему, мы я не знаю, как к нему мнение вы tildavērt или искренне он разумный аргумент приводит, что ислам в проблеме. Да, мы и так знаем, что этот политический ислам является нашей страшной проблемой. То есть ты зашел к людям, которые с этим борются, чтобы сообщить им, что это есть наша проблема, и у вас не получится, Бог. Как-то это не стыкуется. Мы-то как раз понимаем, что это проблема, и пытаемся dealing где штукой. И хохарцевать, что у нас ислам проблема. Проблема в том, что ты как-то это... В чем смысл сообщать нам, что ислам проблема, зайдя в группу, которая борется с политическим исламом, что у вас не получится с демократией, потому что весь народ исламизирован. А как-то ты не видишь, что ты сам себе противоречишь. Тебе нужно было зайти куда-нибудь в группу, которая, не борясь с исламом политическим, а вот так-то каким-то способом на демократию рассчитывать и им сообщить эту новость. Причем тут новость? Тут был вопрос, кто что думает. Я просто сказал свое мнение. Извините меня, пожалуйста. Прости, пожалуйста, явно агент WhatsApp. Прости, пожалуйста. Свобода, Имакис. Тут была дискуссия, и мы нормально подискутировали, если меня спросить. То есть я думаю, что зритель и сам вот этот оппонент, он понял, что к чему. И дальше там сейчас накидывать или грубо высказываться, это не совсем корректно. Я не думаю, что потому что в Чечне две группировки, которые друг с другом сегодня грызутся, против нас объединяются, так же как шииты и сунниты объединяются против евреев, израильцев. То, что они там между собой грызутся, это тоже ничего не значит. Македонский свободен. Нохче выстрела погромче, поближе к микрофону. Желать. Можно спрошу кое-что? Задам вопрос. Подожди, Дубурлан. Тут хотел Нохче Эль высказаться. Он, видимо, там микрофон меняет. И Булат хотел высказаться. Булат, Машуо, Бехмабила.
духаю выставляешь. На вопрос, как Бехмбилич, Делда. Бехмбилич, у меня наушники были. Бехмбилич. Смотрите, Закаевские разоблачения Караулова. Я вас спросил год назад где-то. Вы в курсе, о чем там речь? Да или нет? Чтобы я знал, дальше с вами говорить или нет? О чем идет речь? Все понятно, все нормально. Вы для меня братья. Просто темпы, все, забыли, продолжайте. Все, забыли. Баркабулат, ты сказал. я, как был тот вопрос задан, сразу слова с одной песни вспомнил. Вера, надежда, любовь. Ну, с первым это как раз то, что мы сейчас решаем вопрос, а остальные у нас, конечно, есть. Без этого никак нельзя. Вот эти 3 слова я вспомнил, хотел сказать, чтобы не удлинить, не как-то не расширить ответ. Элла. Так, Дубурлан, вам слово. Вот вы здесь говорили то, что в Чечне очень много суфистов. Как вы думаете, если суфисты, если им дать выбор, они выберут шариат? Как любой мусульманин же должен между любым законом всегда должен выбирать шариат, потому что это слово Бога и так далее. Как вы думаете, они выберут или нет? Ну, дело в том, что вот это понятие шариат вообще в среде чеченцев, ну и не только, это у кавказцев там и у других каких-то народов, у них понимание вот это шариат, это как бы божественное, я за все хорошее, вот когда ты про шариат говоришь. А не шариат, это когда ты чего, как это так? Это против Бога божественного и как бы не за все хорошее. Поэтому поэтому люди, когда ты им начинаешь говорить про шариат, они начинают друг на друга смотреть, бояться, начинают быстро, учащается сердцебиение, начинают как-то уже задыхаться и говорят, конечно, да ты что, я за шариат. Когда же ты начинаешь копать, что такое, как это, то видишь, что человек говорит про культуру своего народа. То есть там вот этого шариатского, который с религией связан, вообще он не фурычит, грубо говоря, в этом. А если говорить на государственном уровне, захотят ли чеченцы шариат, то в данный момент у нас статистики нету, но последняя на 90, скажем так, 7-й год, 96-7 год, народ не выбирает ни исламское государство, ни шариат. Как в государстве имеется в виду, как государственное устройство. А вот новое поколение молодых, они более исламизированные или нет? Вот с новым поколением как раз-таки беда, которую вот что мы и делаем, в принципе, вот, пытаемся просветить, информировать. Можно? Шариат? Вообще, как мне кажется, на 2 категории вот так делить суфисты и там, салафиты, это, во-первых, неправильно. В Чечне есть 3 категории. 3-я категория – это просто не за тех и не за тех. Их тоже немало. Вот. И ну, так-то у нас говорить... есть еще какие-то хабашиты. Ну да, много разных людей. Ну, я вот так, общаясь с местными жителями, нашел такую 3-ю категорию, которая не за тех и не за тех. И говорить, что 99%, если они мусульмане, то они за шариат, это тоже абсурд. Потому что я знаю много мусульман, которые там за чеченское понятие законодательства, за чеченские обычаи, по чеченским обычаям жить, за демократию, то, что сменяемость власти была и так далее. То есть сегодня вот так говорить, обобщать, это вообще неправильно. Минимальная
минимальные вещи должны быть везде. Кстати, клирик Жирнова давно сказал, что это хорош. Жирнов на всех европейских этих чеченцев, кадыровцев чеченцами называет. То есть там несправедливость происходит, массовая. На всех, да вообще на всех европейских телевидениях, когда украинцу голову отрезали, все эксперты, приглашенные на всех европейских телевидениях, сказали, чеченцы первые эту практику предприняли отрезание головы. Даеш у них переняла, русские у Даеш переняли. То есть там хватает, как Константин как его? То есть Путин может занести в YouTube, да, любым ящик, чемодан, деньгами, там продажное все продажное, не в пользу, там все продажное в мире. Гнилое, прогнившее. Сейчас искусственный интеллект все сравняет как револьвер. Кстати, у нас уже сегодня дата гибели первого президента Чеченской республики Ичкерия Джохара Дудаева, которого вероломно, подло, из-под тишка, как и принято у русских, вот этой ракетой запустили, которая Тесла лучше знает, как правильно называется. Наконец-то упомянули. Да, вот выстрелом вот этой ракеты его убили. И это, причем сейчас по всему интернету пытаются раскидывать и навесить это на американцев. Типа они вот взяли координаты, вот эта фотография, которая с камеры вот этой ракеты и вещалась на устройство вот этого русского самолета, который там. И как бы вот этот фрагмент фото сделанное, где Джохар с телефоном стоит и видит, смотрит как бы на эту ракету, которая летит в его сторону, что это якобы снимок со спутника, который американцы скинули русским, типа вот кефиры со всего мира. Они все вместе против мусульман. Поэтому Дудаеву американцы скинули это, и как бы русские даже и не хотели бы, да, там они как бы не виноваты. А То вот есть виноват не Ваня, да? Да, подлецы американцы скинули, и вынужденно вот русские им они стали вынужденными кинуть как бы вот эту ракету. Ну, Вот заставили, это... короче. Да, заставили. Да, и Дудаев как бы якобы устанавливал шариат, там даже на ракете видно, как он с усами стоит. И человек, который, оказывается, устанавливал шариат, Коран и Сунну, даже исламское государство, даже халифат у него флаг в руках есть. Кстати, который является просто логотипом организации какого-то в Германии зарегистрированного, который туда приехал и с вот этим своим куском тряпки, с Джохаром, ублюдок. Вот там надо было этих ублюдков ловить и сразу же их сажать, которые приезжали и вот это уже наперед, на десятилетия закладывали вот этот вот камень, да, чтобы сегодня перед всем миром и нашим бабуинам показывать вот это вот, выдавать вот эту фальшь за реальность, за действительность. И таким образом, как бы вот этими флажками с халифатами какими-то, турецкая, кстати, организация Илафа, которые посещали они это, задавали провокационные вопросы Джохару. Джохар, естественно, пытался как бы тоже там лавировать так на вопросы, пытаться найти в исламском мире каких-то помощников, что тоже обернулось как бы нам наоборот негативом. Вот это вот дерьмо из исламского мира, которое мы сегодня, за которое расплачиваемся, вот это вот дерьмо, оно только нам нагадило, понимаете?
какое-то дерьмо приехало с Германии, со своей турецкой организацией. Это дерьмо вытянуло из Дудаева какие-то вещи, которые тот там иллюзиями питался, там мусульманам хотел что-то там попросить помощь, докричаться. И вот это дерьмо потом соскочило оттуда, и вот это дерьмо, я извиняюсь за откровенность, и оно крутит теперь по всем вот этим ютубам, по всем вот это свое дерьмо, которое оно наработало. Вот как-то так. Там закрыться практически все, что мы делаем, наши руководители, там, лица нашей страны, нам боком обходится. Практически все. Сунуться специально должен, да. Это почал, да, да, практически шедик, да, боком. Не, все, что связано с вот этим мусульманским, исламским миром, да, именно по теме вот этой религиозной части, оно все только нам сделало проблему огромную. А реально, посмотрите, где что, кто у нас на основе там ислама. Приехали какой-то хатаб, матаб, какой-то фатвы из вот этого Ближнего Востока, с исламского мира. Сначала сделали вид, что они как бы нам помогают, что мы заодно. Потом аккуратно весь дополнительно вот эта агентура подтянулась, потом местные в это, короче, аккуратно влились. И весь этот народ сначала, как якобы помогающие 3 араба нам, вот эти 3,5 араба, им удалось потом весь наш народ повернуть, спасать Аляску в Палестине. И Кстати, установить шариат для уммы. в кавычках. Кстати, Элла Милор. Добурлан. да, вот, кстати, насчет Хаттаба, он не только вам зло принес, также и нам в Дагестан. Если вы слышали про Кадарскую зону, про эти села, которые образовали такую шариатскую автономию, не знаю, в 98-99 году, это мое село, там полностью все по шариату было, шариатское, они послушались этих хаттабов, и в итоге, ну, все село разбомбили, там все с землей сравняли, так скажем, не только Чечни коснулось. Это был проект спецслужб был. Вас разыграли просто, наших заманили, вот и все. Кстати, Шамиль Маликов, вот этот дебильный, дай Бог ему здоровья, он тоже где-то высказывается, что участвовал вот в этих отрядах там, которые с подрусскими, видимо, там стучал, тоже ходил. И вот таких ублюдков много. Вот через эту агентуру туда затянули, Шамиля Басаева туда затянули, в это болото, который вообще против был этих исламских движений. И изначально, да, но потом все-таки затянули его туда и поставили еще главой вот этого конгресса, а по сути Джамаата Чечни и Дагестана. И таким образом, якобы сделав вот это вот нападение на Камурамахи, Чабанмахи, короче, вот так вот затянули туда. Но это Дело человек в как том, человек. что маленькая деталь есть. Ермолов много чего писал про весь Кавказ завоеванный. Там унижал всех, кто по-хорошему поддался. Но про чеченцев он тоже много чего писал. И там, в числе прочего, он говорил, этих зверей зараза не берет. Это древняя практика. Активная инфекция брать. Ладно, забыли. То есть это другая область, забыли, все. Сейчас позже я выйду, другое скажу. Дела, а забыли, Оля, чадик духу. А ты одного Валюха малыш, воскресенье. Вистрела малыш. Самуэл Гарчур, Кучуахаттер, Дырк, государство доход Юяти Богш. Ну, допустим, нам сегодня дали шанс там, да, обустроить свое государство, то кто этим займется? Вот, например, да, вот, ну, я часто размышляю, об этом. Вот, например, у нас есть
ну, там, грамотной политики, да, вот, особенно среди молодежи. То есть у нас очень мало, например, политиков, образованных людей, как бы. Плюс еще то, что произошло, вот, да, в 90-х, запустили к нам этих хатабов, шматабов, арабизировали нас, разделили, там, такфиры вынесли всем. Но сегодня наш народ, он больше арабизирован, чем когда-либо. То есть сегодня ими легче манипулировать, говоря, что вот они, эти грязные кефиры, хотят там демократию, кефирский закон, да, а мы вот хотим вот божественный закон Аллаха установить, и кому поверят наши люди, да, вот, кому больше поверят. Антитеррору, конечно, брат, антитеррору. Молодец. Ну, Асан, серьезно вопрос, слушай, у нас нет образованных туйцких, политически образованных людей, даже если, я не знаю, даже если нам дадут Почему шанс, нету? Здесь есть. Ажол Тесла ну, есть. здесь есть, Еще но... Дому 24/7, 1400 ретрансляторов. Круглые сутки внушают и по телевизору еще. Людям, молодежи, пожилым людям. На свадьбах нет, но на похоронах внушают, что нам нужен шариат. Понимали? بعيل خزر يقعنا политически грамотный батмет, ажол بعيل خزر нах бухом лауреат и надо им кучу. Не, куча хилера В Чечне юзин бушин политически грамотный, основной, я опытился. объясняю, политически им тут внушают, что нам нужен шаргез, Бог, да? Чистый шаргез Бог, так говорите, вот, чтобы понятно было, чистый шаргез вайн, как будто кто-то знает, что такое чистый шарк. 24/7 эти муллы внушают, их же не 1400, их больше этих внушающих ретрансляторов, воли сюда. Да. Сатистах, убара уже. Чечня юзин бушин политически грамотный, да, уже опыт работы. Просто мы первую возможность жить демократическими принципами. Полностью свой опыт сами переквалифицироваться. ЦРС, где было это не первый раз. Сколько мы этих, кому... Вообще народ у нас... Статист, Статист, ты договорил или прервался? Прервался, Хилерас. Самуэл, грамотный наш, большие были, политический, опытный, большие был. Просто каял системы, они не дают им как бы раскрыть крылья, так как малейшее не в то направление даже посмотришь, по башке получишь. Поэтому нельзя как бы говорить, что у нас нет таких людей. Они есть, просто у них возможностей нет. Да. Артур, народ у нас такой легкий на подъем, он легко загорается, потенциал большой. К сожалению, не всегда позитивно загорается, как бы это ни звучало, но если будет почва для того, чтобы развиваться, и политический блок, и дипломатический, все это там, ну, я думаю, что за пару-тройку лет появятся эти институты, пусть и в стадии там зародыша, но они будут функционировать более-менее нормально. А вот касательно второго пункта, что сказал малыш, тут крыть нечем, тут он прав по полной программе. Здесь прям действительно серьезная угроза. У нас уже много поколений родилось в этой системе, а последние вот 20 лет у нас капитальная арабизация. И то, что он сказал, что если вот он предложит вот этот паттерн, давайте сделаем шариат, и мы тут, демократы, им скажем, ребята, давайте сделаем свободное светское государство. Мне кажется, что, ну, я очень хочу ошибиться, очень, и с удовольствием ошибусь, но, по-моему, все-таки малыш тут прав, они выберут шариатский вариант. Вот настолько все плохо. Вот, Артур. Это понятно, сегодня-то, да, это понятно. Но для этого мы тут говорим, люди, очнитесь, давайте жить по разуму, а не по
страхом, комплексом и эмоциями. В первую очередь, разум хлетываем впереди планеты всей. Эх, и штука, дукой, дадить штукой, поэтому был мадуин суанах ятра. Весел Мегардари, Маршал Думасейда. Да. Хэшуйсу. Хайду, Машу. Алло. Ауслыш, мы привыкли, что Россия сохраняла мощь, обманывая весь этот, короче говоря, как бы сказать, одурманенный мир, масс-медиа хорошим, демократом Путиным. Но картина, как вы видите, меняется радикально прямо на глазах. Сейчас пойдет экономические провалы, развалы, голод, холод. Вот эта вот вся шушера, которая засела по интернетам, она перестанет оплачиваться. Вот эти все мечети, которые им нужен сервис обхаживать, это все такое, будет обвал. Вот эта трескотня ваххабистская, она прекратится, и все это будет на корню урезано. Все, весь этот карточный домик, он, как бы сказать, на глиняных ногах финансирования этой парашки. Да? Признайте, зачем тут, короче, делать из мухи слона? Мы же видим, что даже до Киева она не дотянула. Вот эта гнилая параша, у которой осталось только масс-медиа, откуда она вещает свои нарративы. Это раз. Второе. Сейчас как бы это мы по отдельности разбросаны по всему миру. Каждый видит то, что у себя под носом. Дальше, видеть мы больше не можем, какое состояние нашего общества. Какое состояние нашего общества дома, нам все понятно. Это депрессняк, это как бы это траур, это постоянные, короче говоря, проблемы. Если все это, короче, тоже финансирование вот этих вот душегубов уйдет, это все как слоем снимется. Это абсолютно ясно должно быть более-менее размышляющему человеку. Я все сказал. Баркаладова. Да, стоит к Богу, с одной стороны, но с другой, да, нахма буйдука, которые нацелены на это, которые ждут момента, как Закаев и Дигов. Закаев и Дигов на подпитке, на подсосе России, там, если даже не факт, потому что я их удостоверение проверить не могу, и никого из них здесь сидящих тоже, но я могу рационально размышлять. Что такое Закаев и Дигов? Это кучка людей, а народ это совсем другое. Вот то, что они там чего-то хотят, или у них какой-то заказ, это не значит, что народ как бы сразу возьмет и скажет, мы руки поднимет и скажет, пожалуйста, отрубайте нам голову только по шариату, пожалуйста. Вы что, вы что, ошибаетесь? Просто с Богом куда район. Надо смотреть трезво, оценивать. Просто я боюсь той постоянной ойлюса. Я боюсь, что бояться это нормально, у тебя природа такая, бояться это нормально. Но есть еще люди, которые какую-то информацию питаются не с официальных тиктоков, там, с новостей какой-то парашки или там еще с чего-то. Есть люди, которые ищут доскональную информацию и видят это все с другой стороны, с другого угла, не с пророссийского угла. Или там не со страхов от России угла видят. Много людей таких, достаточно много. От того, что сейчас тут каждый не проявляет свой голос, как бы не высказывает свое мнение, это не значит, что этого нету. Это та же самая картина, которая была перед развалом Советского Союза. Перед развалом Советского Союза практически ни один гражданин ни Чеченской Республики, ни другого региона Советского Союза боялся что-то пихнуть даже, как бы противоречить властным органам. Пихнуть даже боялись. Но буквально там туда-сюда какие-то изменения, как бы тектонические процессы, картина поменялась на 360 градусов, развернулась. Это кто-нибудь видит, я не знаю. Вы что там, я не знаю. Чего вы там курите, я не знаю. Видим. Все нормально, видим. Да, стоит бояться нормальным бага, но я боюсь не безосновательно, причую. Я боюсь, что мы снова все запорим. Волков боятся в лес не ходить. Я боюсь. Мы не запороли ничего. Мы просто Хабях мы была Абаша, Чехословак, малыш говорил. Ажла, when запороть воевается, дир ому мацадир запороть. Ты знаешь, не и запороть хадир бахвеч нах дир запороть. Шей сюмах долларах шей хачюхка шей мах бахка нах дирис. Ты гумадас. Я чухяка, ашу лабазанов гнио шарпайкваш. Ахмад Кадыров гнио шарпайкваш. Ишбар шей قيقوا شلاشي وماشوا وماشوا يحكنشي إيش مبر
аж массу, там 50 человек нас. Я примерно не знаю, какой процент из нас тут сидят и какие-то, короче, патриот он или подсадная утка. Правильно? Это факт. Мы отрицать мы не можем этого. То же самое и как бы в остальном. Да, да. Тем более мы блокированы, мы, короче, всячески нам ограничивают, я не знаю, ресурсы на границах, ничего не разрешается ни ввозить, ни вывозить, ни электрикотехнику. У нас не было доступа ни к холодильникам, ни к бытовой технике, тем более к компьютерам. Еще тогда были компьютеры в России. У нас к ним доступа не было, но нам тоннами завозилась исламская литература. Помню, я на границе как-то там, короче, оказался, смотрел, тоннами завозится какая-то литература необъяснимая, тоннами завозится водка, тоннами завозится еще что-то. Я даже слышал, там чуть ли не героин завозили, чуть ли не тоннами, понимаешь? Это все вот где лежит проблема. Мы тут ни при чем, мы тут просто жертва. И наши молодые люди тоже жертвы. Если обрезать вот эти вот все каналы, которые их подпитывают, их там воспаленный разум или молодой неокрепший ум, если эти подпитки убрать, это меняется все абсолютно на корню. Главный инструмент оболванивания завозили бой, а водка и исламская литература. Шутить нельзя, брат. Извини, пожалуйста. Вот который отвечает, не шути, пожалуйста. Это не шутки. Правильно он все говорит. То есть соглашаться надо. Кстати, водка это тоже спиртное святое, если что, у зэков. Ну, героин точно завозился. Он был дешевле, чем, например, в других постсоветских республиках. 10-15 раз. И завозился им, говорил, им давал задание, чтобы они не вывозили его отсюда, условие ставилось. Что, если брать во внимание все, что Стоик сейчас сказал, тогда, допустим, отключается вся эта промывка мозгов, все подпитки этих каналов отключаются, грубо говоря, людей отключили от матрицы. Как быстро пройдет процесс отрезвления этих мозгов молодых, которым уже годами все это дело промывают? Насколько да, это из опыта прошлых событий, которые мы уже пережили, допустим, в Первую Чеченскую войну, русско-чеченскую войну, во Вторую русско-чеченскую войну, этот мир не спит. Этот мир тоже интересуется событиями. Он ищет контакты. Мы будем искать контакты с внешним миром. У нас есть как бы соседи еще, помимо России, если вам это неизвестно, к вашему сведению. Мы же не на острове необитаемом живем, правильно? Чтобы с голоду умирать там на какой-то определенной зоне, там между в ущельях, в горах, чтобы с голоду умирать. Мы же не на Марсе живем, правильно? Согласен. Я просто хочу узнать примерно, это будет быстроидущий процесс или это очень вялотекущий процесс? Как вот ты думаешь? Ну, это решится только после этого, смотря как разрешится. Если кровавый там конфликт туда-сюда, будет посложнее. Если как бы культурно, без кровопролития, если люди проявят благоразумие, проявят цивилизованность, тогда будет попроще. Посмотрим. Мы не Нострадамуса, не можем заранее все это предвидеть. Там нужно предвидеть, ретрансляторы надо просить, чтобы европейские страны, чтобы ретрансляторы, которые по телевизору работают, по телевизионным каналам, как-то на них воздействовать, на них посылать, разрешать работать, получается. Ну, пока, Леху, пока, как мы видим, интернет есть. пока, как мы видим, вот этот вот потенциал, да, который, например, Запад предоставляет зажатым, там, угнетенным каким-то странам, которые находятся там под жестким диктатом, либо там, ну, под угнетением в целом. Запад предоставляет вот эти ресурсы и финансирует это. Псевдодемократов. Да, к сожалению, из-за нашей вот этой вот, из-за того, что мы буксуем, то есть никакую инициативу не проявляем, опять-таки это тоже с одной стороны можно понять, почему происходит, но с другой стороны это не выход из ситуации. И вот из-за того, что мы не проявляем эту инициативу, пассивничаем, хорошие русские заняли вот эти вот места, и подрусские хорошие тоже вместе с ними. И уже с этих Западом обеспечиваемых для борьбы вот
для борьбы с чем Запад это приготовил, наоборот, удалось так вот это переиграть, что именно через вот эти вот ресурсы, наоборот, пропагандируется то, с чем должны были бороться, да? И все вот это, да, продолжение того же русского международного исламского терроризма, оно вот через это технично-то завуалированно происходит. Можно вопрос? Пожалуйста. Сможет ли чеченец спокойно жить в чеченском обществе, если он не будет скрывать, что он не мусульманин? Да, Такое вообще возможно? 100%, конечно, возможно. Я таких знал дома немало. Абсолютно. Абсолютно. Я даю вам, если вы слову верите, я вам даю слово, что были люди такие, и немало. Я даже сам был в молодости, совершенно не делал намаз, хотя там мне говорили, что пойдем там мечеть туда. Я говорю, ну вас, эти мулы вас, короче, вот, оболванили. Я тогда еще молодым парнем ходил, как я хочу, никто мне никаких претензий не предъявлял. Единственное, потом, когда я чуть-чуть так подрос, попал в эту ловушку, там, и туда-сюда, короче, я был в этом соку, водился тоже короткое время, правда, но тоже было там, короче, в этом кошмаре, короче, да. И абсолютно нет никаких проблем. Если, конечно, вот эта вот, подкрепляемая Кремлем какая-то диктатура установится, примерно как сегодняшняя, тогда, конечно, да, тебя будут преследовать, разрывать на куски, делать из тебя шашлык, 5-е, 10-е, абсолютно. А если контроль, жесткий контроль, концлагерь под открытым небом уйдет, будет какое-то международное наблюдение, какие-то права, то почти через одного. Я за это ручаюсь запросто. Ну, тут насчет этого вопроса, да, мы, конечно, как-то розово и пушисто тоже не можем вот на это отвечать, потому что это сложно сегодня в сложившейся ситуации. А так вот, если культуру взять, культуру чеченцев, от которой как бы чеченцев отбили, да, или с которой, ну, отдалили, от которой, благодаря вот этим идеологиям и вот этому русскому режиму, то, что вот сегодня происходит, вот эта Кадырка там во время оккупированной Чеченской республики Ичкерия, то, что она там творит, и другие вот эти подрусские ярые, которые уже в крови там по локоть. Вот то, что они там пропагандируют, это ничего общего с чеченской культурой, оно не имеет. Точно так же, как и вот эти насаждаемые русскими спецслужбами идеологии. Вот. Если от этих идеологий как бы избавиться, то чеченская культура, она как бы нормально полностью реагирует, относится к иноверцу, там, и кому угодно, в плане там веры и так далее. Но вот, к сожалению, в связи с вот этим новшеством, которое в нашей среде сейчас практикуется, да, под всеми вот этими, под русизмом, под исламизмом, оно, да, это сейчас в данный момент действительно сложно. Я понял. Я должен идти. Хотел сказать спасибо за эту беседу. Очень рад, что у нас такие соседи, цивилизованные, добрые люди. Спасибо большое всем, кто отвечал на вопросы. Ну, тебе тоже спасибо. И, кстати, вот для меня тоже находка, что у нас тоже соседи, оказывается, ну, в принципе, я-то примерно так знал, что есть, просто не встречался сам, что есть тоже среди дагестанцев, там, дагестанских народов, нормально думающие люди. Нет, есть очень много. У меня много друзей. Ну, много таких людей, в общем. Есть много образованных людей, светских, так что с этим проблем нет. В любое время марш-вол, как говорят чеченцы, приходите свободными. Будем рады тоже здесь на канале и так далее. Спасибо. До свидания. Давай, спокойной ночи, любого. Хорошо. У вас что, уже утро, наверное, там в России, в Дагестане, там, если по московскому времени уже сколько времени? 4 утра, наверное. В Русне уже утро давно. Светлеет.
Так, Сацабия Хардер, у меня просьба, я хочу аую. Товарищ генерал, готов приказом. Товарищ генерал, 1,000,001, пожалуйста, Волчуга из Халалати. Аккуратно, давайте. Халат Сахьеч, наука Сахьеч. Перейдем. Тут сейчас много этих участников. Людям интересно, завтра выходной день. Кто-то хочет еще высказаться, послушать. Аккуратно, давай тогда. Включи свой чат. И мы сейчас сюда в ленту ссылку кинем и переходите туда. Все, понял. Наук Сахьета. Все, я сейчас включу тогда. Ждем там. Ты включил ссылку, кинь. Сейчас. Так, ладно, Массери, будешь алён, Машой. Увидимся у Ярова в чате. Здесь в ленте будет ссылка на его чат. Этого туда переходите. Да, рисуй, Массан, Hadi.